В эфире Гульсум. В эфире. Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. Мы возвращаемся в прямые эфиры и продолжаем бороться с русским рейхом на нашем информационном фронте. Сегодня для вас работаем я. Хотел давно вести эфир с прекрасной Гульсум Халиловой, но не тот повод, как я хотел бы, чтобы это было. Вот, потому что сейчас мы всеми нашими силами журналистскими будем делать все, чтобы довести власти и обществу то, что телеканал АТР — это не какая-то игрушка чиновников, каких-то бюрократов или там экономистов, юристов и прочих товарищей, которые могут вот так раз и решить, что товарищи крымские татары сегодня нужны, завтра не нужны. Потом мы посмотрим на них, как они себя вести будут. Потом вообще забудем, отвернемся и так далее. Просто с чего я хотел начать, о чем я сегодня написал большой достаточно текст, подробный, на сайте «Украинская правда». Прям объявила о том, что инициирует создание крымской платформы. И запускают работу. Да, но вот сейчас она запускается, типа, новая администрация Штатов пришла, это не Трамп, который, очевидно, работал на России и точно не хотел ничего хорошего Украине. Пришел Байден, который Украину знает, и как бы Америка возвращается в большую политику. И это очень кстати, что министр иностранных дел Дмитро Кулеба и президент Зеленский именно сейчас это все как бы презентуют и подают мировому сообществу, что надо говорить про Крым, что надо говорить про Крым. Но тут у меня какой-то диссонанс в голове произошел, потому что как раз в этот же день, это пятница или четверг, это среда, кажется, было, я не помню, я узнал, я вообще как бы, не очень влезаю в какие-то административные вещи телеканала АТР, у нас у каждого есть своя задача здесь, вот. Но я узнал такую прекрасную новость, что, оказывается, телеканалу АТР никто не собирается в этом году, в общем-то, помогать выживать. Дело в том, что, знаете, такие находятся люди, которые говорят: а что это вам там, крымским татарам, больше всех надо, деньги вам нужны, почему из бюджета должны деньги вам давать? Ну, может быть, потому что наш канал не по своей воле оказался в Киеве, а потому что Крым оккупирован, и потому что наше государство временно там не присутствует, и, может быть, потому что канал АТР потерял там все имущество, потерял там все оборудование практически. Мы еле вывезли архив. Но самое главное, мы потеряли рекламодателей, мы потеряли базу экономическую, на которой канал АТР, самый успешный канал в Крыму, крымско-татарский телеканал, первый и единственный в мире АТР, прекрасно содержал себя сам и не просил ни копейки у государства. Мы и сейчас ни копейки у государства не просим. Мы просто просим нам сказать: Владимир Александрович Зеленский, другие ответственные государственные деятели, народные депутаты от любых фракций, кроме пророссийских и так далее, вы ответьте себе и нам на простой вопрос. Вы вообще хотите Крым возвращать как? На бумаге болтать об этом, что-то рассказывать там и кого-то в чем-то убеждать, или делать какие-то шаги? То есть какая-то дорожная карта, и мы по ней идем, да? Но если есть какая-то дорожная карта у президента Зеленского возвращения Крыма, то, наверное, возвращение Крыма это и возвращение крымских татар как на свою родину. Это наша родина оккупирована. Мы коренной народ Украины. И наша родина оккупирована. И там находится большая часть моего народа, который не по своей воле там оказался, а под русскими танками. Понимаете? И мы ничего не просим, еще раз говорю. Просто если государство Украина, точнее, вот конкретно людям, которые сейчас отвечают за бюджет государства Украины, за политику информационную, там, международную и так далее, если им нужен Крым, если они хотят, чтобы Украина присутствовала в Крыму информационно, а мы настоящий крымский канал, мы не выдуманный какой-то канал для оккупированных территорий специально, да, который придумали там, и знаете, смотрите. Наш канал знают в Крыму долгие годы. Наш канал показывал всю оккупацию Крыма. Наш канал — это вообще кладезь информации и документов всего незаконного, что совершила Россия в Крыму. И, кстати говоря, наши кадры, они лежат в основе обвинений в адрес России. Это АТР снимал, это не дядя Вася какой-то, да, там, пришел, задокументировал преступление Путина там, да. Вот если мы такие нужны здесь, в Киеве, если мы нужны для того, чтобы продолжать бороться, чтобы наши люди в Крыму, крымские татары, украинские патриоты знали, что Украина ими интересуется, чтобы здесь знали, что происходит там, потому что мы только ради этого живем. И все это прекрасно знают. Но у нас нет никаких коммерческих интересов здесь. Мы бы с удовольствием сидели, занимались какой-нибудь там прибыльной деятельностью, рекламу какую-то собирали, но нет у нас тут ничего.
Нам нечего рекламировать. Никто не дает рекламу между обысками, арестами, убийствами, депортациями и так далее, и всякими бедами, да? Никто не дает рекламу. Именно поэтому государство должно решить, оно поддерживает наш канал или нет. Как нам сказали в конце той недели, что, ну, вообще, знаете, вы там заложены деньги на вас, там, кстати, это не огромные деньги. Для телевидения это вообще вот прям самый край, по которому только можно идти, да? Это при том, что за прошлый год у нас 15 миллионов гривен долгов за трансляцию через спутники, другого способа нет, на оккупированной территории. Как туда доставлять сигнал? Ложками, тарелками, бутылками, там, как Шмыгаль Водов говорил, доставить, что ли, так? Нет, только через спутник можно доставлять, другого пути нет. В интернете мы заблокированы. Спутник это дорого, это десятки тысяч долларов в год, да? У нас до сих пор висят долги. Мы не могли с ними расплатиться, потому что нам все время задерживали деньги. В том году Зеленский сказал, 26 февраля сказал, почти год назад, да, сказал, что не будет никаких проблем, АТР будет финансироваться, все нормально, окей. Проходит несколько месяцев, над нами просто вот так нам выкручивают все, что только можно до 18 мая, и прям 17 мая, накануне дня депортации, вот этим вот, значит, вот этим надоедливым крымским татарам дали деньги. Окей, дали. Спасибо, что дали все-таки, наконец, поняли, что даже вот нужно, президент сказал, сделали, там все процедуры прошли. Еще раз, мы незаконно копейки ни у кого не возьмем. Нам вообще ничего не надо, это все не нам, да? Ни мне, ни Гульсум, никому. Это не вопрос прокорма меня, да? Вопрос в другом, чтобы люди там видели, что за ними кто-то стоит, что за их спиной огромная страна, которая их любит и которая хочет, чтобы они были свободными. Вот в чем суть-то, Владимир Александрович, я к президенту обращаюсь, не знаю, может он тоже не смотрит АТР, потому что не принято у наших властимущих смотреть телеканал крымско-татарский, а может принято, просто они об этом молчат. Но я просто хочу сказать вот одно, да, и нам говорят, да, чуваки такие, ну, у нас в этом году правила поменялись, да, деньги на вас в бюджете заложены, в Министерстве по оккупированным территориям, как оно там называется, его несколько раз переименовывали, по-моему, деньги заложены, но мы вам их не дадим. Это значит, как, знаете, как анекдот. Значит, мама такая конфетку кладет на стол и шоколадку и говорит, сынок, иди конфетку угостись или мороженку съешь, а у сынка вот рук нет, да, вот так вот его жизнь. Сделала, что так его жизнь побила, что нет ручек. Ребенок без рук, вы понимаете? И мамочка такая, сын подходит, не может взять конфетку, дотянуться, или рука у него больная, там, или связали его, да? Вот так вот, такая вот у нас оккупация. Говорит, ну что, нет ручек, нет конфетки, да? Нет мороженки, иди дальше, сынок. Вот так я это вижу. Я не очень эмоционально сейчас, на самом деле. У меня гораздо все хуже внутри. Я просто хочу сказать, что когда нам говорят, что может быть, через полгода, может быть, по каким-то конкурсам, вот эти деньги, которые обещали на поддержку именно крымско-татарского телевидения, мы будем по каким-то конкурсам с кем-то, с какими-то... У нас нет других крымско-татарских каналов, он один в мире. Никогда другого не было нигде. Не знаю, может, создадут за полгода. Русские-то создали в Крыму канал фальшивый крымско-татарский. Я не знаю уже, что думать о людях, которые не хотят, чтобы АТР вещал. Может, у них такие же технологии, тут создать какой-то фейк, да? И давайте на эти конкурсы выходить. Какие конкурсы? С кем я должен соревноваться? С кем должна соревноваться крымско-татарская бабушка, у которой была в депортации, вернулась, у которой сейчас внук в могиле лежит или украденный, или вынужден уехать, или живет там, я не знаю, как лицо третьего сорта. Это она, что ли, в конкурсе должна участвовать? На то, чтобы включить свой канал, увидеть украинский флаг крымско-татарский, услышать свой язык крымско-татарский. У нас долги недавно, значит, пришло письмо из одной компании иностранной. У нас нет претензий, это иностранцы, они не украинцы. У нас долги за год за трансляцию детского телеканала, ля-ле. Детский телеканал – это единственное место, где крымско-татарский ребенок может услышать свой родной язык, может увидеть обеточку, понимаете, свою. И нам его хотят отключить. И на нас подают в суд. А потом за АТРом придут в суд. Потому что мы же такой блажь, мы просто хотим деньги-то, мы просто такие дураки, что тратим деньги на то, чтобы поставлять украинский сигнал в Крым, когда все каналы там выключились, потому что это невыгодно. Потому что нет коммерческой отдачи от Крыма, понимаете? И нам говорят, через полгода, может быть, по каким-то конкурсам вы будете с кем-то соревноваться за какие-то ролики, значит, которые будет власть заказывать. То есть мы будем для власти, власть обслуживать. Так вот, да? Вот власть захочет нам заказать, мы обслужим. А кто-то скажет, вот я за 3 гривны, так сказать, сделаю вам приятно. Ну давайте за 3 гривны. Знаете, кто крымский татар, с пляжа там, да, идите. Дальше чебуреки продавайте, пахлава медовая, да? Так не будет. И это, если вот здесь вот не доходит, я не знаю, как еще объяснять. Мы, понимаете, в чем дело? У нас за спиной народ огромный, не огромный, но он огромный в плане воли, да?
Это народ, который пытались просто уничтожить, название убрать, что такого нет, народ не из бюджета вычеркнуть, а название убрать, что таких нет крымских татар, что крымлы это не люди, их просто не существует. Я пришел, когда паспорт получать в СССР, говорят, нет вас, так, да, и нам сейчас говорят, вас тоже нет, да. Я так понимаю, что политически, еще говорят, через полгода может быть. Деньги есть, но мы им их не дадим. Нет ножек, нет ручек, нет конфеток. Через полгода, возможно, проведем конкурсы. Эти ваши деньги, которые на нас всегда выделялись каждый год с 2016 года, вы будете разыгрывать в соревновании с какими-то тоже спортсменами. Там трудовые резервы бегут, еще кто там бежит. Значит, вы такие, одни там из них, значит, лошадь какая-то в забеге будет участвовать, значит, в виде крымско-татарского телеканала. Но, а какой конкурс-то? О чем конкурс? Ну, у нас правила не разработаны, мы не знаем, что это за конкурс. Ну, мы еще не утвердили. Может, утвердим. А полгода, я прошу прощения, как мы будем вещать? Полгода кто будет за спутники платить? Плюс долги за предыдущие месяцы. А кто будет оплачивать это помещение в Киеве? Мы не специально сюда приехали. У нас помещение было в Симферополе, очень хорошее. Просто туда русские зашли и все уничтожили. Понимаете? Мы здесь не от хорошей жизни, мы воюем за Украину. Если это не пустые слова, Владимир Александрович, про Крым, то тогда чем вы занимаетесь? Я не знаю, вы там, я не знаю, кто там этим курирует, Ермак, там, Резников, я не знаю, кто у вас это курирует. Кто изначально, кому такая идея прекрасная пришла, что Крымско-татарский канал должен полгода жить вообще вот так, да? То есть совсем без денег, да? То есть как хочешь, так и живи. Ну, господа, вы знаете, так не делают, я вам говорю сразу, и вам, и всем зрителям, и так далее. Мы не пятое колесо в телеге. Мы не пришей кобыле хвост. Мы коренной народ Украины. Именно с этой точки зрения я прошу с уважением относиться не ко мне. Ко мне меня можно не уважать. Но к той бабушке в Крыму, которая сидит и включает каждый день ЭТР. Если вы сделаете ей черный экран, если вы хотите сделать этой бабушке черный экран, то есть ее жизнь закончить, да, то я буду бороться, чтобы этого никогда не случилось. Дорогая, к нам сейчас подключается Борислав Береза, экс-народный депутат. Он слушал ваш эмоциональный такой спич. И ему есть что сказать. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Борислава, вітаем вас. Вітаю вас. Вы слушали сейчас Айдарага. Что скажете? Ну, давно я не бачив, щоб Айдар був такий схвильований і такий засмучений. Мабуть, емоції дійсно вирують в ньому, тому що це дуже близька тема для нього, і він дуже боляче її сприймає. І я розумію, чому. Більше того, коли сьогодні з'являється інформація, що, наприклад, Франція готова приєднатися до Кримської платформи, однак не розуміє необхідність і просить пояснити її цілі, то це каже тільки про одне, що в Офісі президента не тільки не можуть зрозуміти, що вони роблять з каналом, а навіщо їм ця платформа, якщо французький посол каже, що вона не розуміє, навіщо. І це система, тому що все ж має відношення до Криму, телеканал, стратегія повернення Криму, Кримська платформа. Немає ніякого порозуміння в самому Офісі. Мабуть, воно їм не потрібно. Мабуть, вони дійсно готові тільки розповідати про те, що хочуть повернути Крим. Але робити якісь дії або не готові, або не хочуть, або за їм забороняють. А кто забороняет? Я прошу прощения. Ну, дивись, Айдар, ми з тобою знайомі давно, так? Я вважаю, що якщо в Офісі президента хтось не може сказати, що ми будемо робити от такі кроки, ми будемо робити це, то хтось з Росії їм забороняє. Хтось в Офісі президента, є куратор, який це дає накази. Іншого варіанту в мене немає. Скажи мені, будь ласка, ну от, наприклад, ти хочеш зайти в якесь кафе, але воно зачинено. Ти зможеш туди зайти? Ні, не зможеш, тому що воно закрите. Те ж саме і тут. Якщо воно відкрите, ти зайдеш. Те ж саме. Варіанти, можливості є, але їх не використовують. То що вони, дурні, або їм забороняють? Треба обирати. Но знаешь, Борислав, вот я же точно знаю, и нам это прямо говорят. Деньги на вас в бюджет заложено. Я знаю. Но мы вам их не дадим. А когда дадите? А не знаем. А через полгода, ну, мы придумаем условия конкурсов, мы еще не решили. И может через полгода, а полгода что я буду говорить своему народу? Цікаво інше. А ти впевнений, що за півроку ще залишиться канал? Що щось нове не придумують, що не дадуть цю хвилю, якусь оренду, чи новий конкурс не оголосять? Знаешь, я уже ничему не удивлюсь. После того, что вот сейчас я услышал на той неделе, из-за чего мы проводим этот марафон ЦВТР, я вообще уже ничему не удивлюсь. Если завтра, я не знаю, придут, ну, если только вот русские спецназовцы не придут, тут я еще удивлюсь, да, как они пришли в 2014 году в офис АТР под Симферополем, да, в Симферополь.
Но всему остальному я уже вообще не удивлюсь, потому что когда тебе говорят, что, ну, фактически нам сказали, ну, вы просто не особо нужны. Ну, как такое? Президент говорит, крымская платформа, а правительство говорит, ну, как-то без вас. Так і президент може пояснити, що там ви підійдетесь на Кримський форум. Розумієш? Йому донесли, що це треба зробити все. А він не занурювався в це питання. Він не розуміє, навіщо це, як це використовувати як інструментарій. Те ж саме він не розуміє і про канал. На жаль, в нас не дуже, м'яко кажучи, досвідчений президент, а взагалі некомпетентний, сказати відверто. І не розуміє на багатьох питаннях. І коли я сьогодні прочитав, що, наприклад, якщо б він був президент в 2014 році, то ми б не втратили Крим. Це він сказав в інтерв'ю американським журналістам. То я впевнений, якщо б він був президентом в 2014 році, ми б втратили і не тільки Крим, а ще й Київ, і може Львів. Тому що те, що він зараз робить, інакше як безглуздим керуванням країною назвати не можна. Вот, в принципе, по сути, прекращение вещания телеканала АТР – это такая мечта Путина, которую он не смог осуществить еще в 2015 году, и сейчас фактически это делает руководство Украины. Это такая манна небесная для России сегодня получается. Да. Це те про те, що я кажу, що ще куратор, який отримав за мету закриття цього каналу, це вже йде, мабуть, 1,5 року, наскільки я бачу, то він системно буде підходити до того. Питання в тому, навіщо це робить Офіс президента і навіщо Зеленський це робить, розуміючи, що потім це йому відозветься. Більше того, ми вже всі розуміємо, що саме його будуть звинувачувати. Неважаючи на те, був він в курсі, не був він в курсі, але він керує країною. Він зараз має повну владу в Україні. На ньому силовики, на ньому Кабмін, в нього є своя монофракція в парламенті. Всі областей, моновлада. Але він зараз, ой, я не знаю, тут раз. Ми за тиждень зустрінемось і будемо шукати варіант відкриття каналу. Таке не буде. Ми ж розуміємо, що рано чи пізно може дійти до такої кризисної точки, коли повернення буде неможливе. Саме тому я вважаю, що те, що зараз відбувається, це, то, як колись сказали в 30-ті роки в Радянському Союзі, вредительство. Іншого варіанту в мене немає. Знаешь, очень хорошие слова, но вредительство я иначе тоже не могу назвать, потому что я просто помню, когда в том году все-таки нам выделили деньги, и нам удалось спастись и расплатиться с частью долгов просто физически, то мы урезали вещание сильно, но это все было очень болезненно, да? Канал, ты помнишь, какой он был, да? Какой у нас ньюсрум был и все такое прочее, что сейчас. Да, от этого осталось, как мы на минимальным коллективом пытаемся что-то сделать, чтобы не прекратить вещание, да? Но я помню, как они тогда, когда после вот Зеленский сказал, потом до 18 мая все это дошло и дали все-таки деньги. Я помню РИА Новости заголовок, типа вот, типа врагам российского Крыма, там, террористам, экстремистам дали деньги. Они так были расстроены, что все-таки украинское правительство решило помочь крымско-татарскому телеканалу. А сейчас опять, оба! Давайте это самое, танцевать, как там, какие там танцы у русских, да? Вот. То есть это прям подарок, настоящий подарок просто. Ти знаєш, дивись, в нас дуже люблять розповідати, що треба повертати Крим. Треба інколи не розповідати, а діяти. І саме допомога Кримсько-татарському каналу – це одна із реальних справ, яку держава повинна не тільки фінансувати, а й підтримувати, тому що це дійсно те, що допомагає як мінімум інформаційно наповнювати своїм контентом Крим, а не чужим. І коли я розумію, що, наприклад, я дивлюся і бачу, що України майже немає в Криму, на жаль, це правда, то розумію, що саме ваш канал, ще декілька можливих СМІ, які там, через соцмережі, які доходять до людей, це останні можливості якось коммуникувати с украинской налаштованной спільнотою. Смотри, Борислав, я тебе напомню, ты был, наверное, мы делали такое несколько подряд недель, делали шоу, ток-шоу «Мост». Это вот прямой информационный мост с Крымом. Я пам'ятаю. Но это дорого, мы не можем. Вот просто физически нет денег, даже на полные выпуски новостей, как положено, да, а это достаточно дорогое шоу, при том, что, просто арендуем технику, арендуем там помещение, это физически дорого, да, мы на этом не залачиваемся, да, но
Ты сейчас сказал вещь, вот если действительно президент Зеленский, там, министры по оккупированным территориям, кто они там, хотят реально, вот реально, да, то по-другому меня должны вызвать туда, в офис президента, и сказать, что вы так мало производите, какие еще ток-шоу вы можете сделать. Почему вы прекратили ток-шоу «Мост»? Ну вот денег у нас не стало. Мы вот за спутники... Какие долги за спутники? Перекрываем все спутники. Еще 2 спутника нанимаем, чтобы вообще по всему миру. А у вас что, нет английского вещания? Нет, вы что, у нас платформа международная. Надо про Крым говорить везде, во всех соцсетях, ролики, все. Нате вам еще денег, еще там сколько-то миллионов на английскую редакцию. Что вам еще нужно? Ток-шоу «Мост» каждую неделю. Каждую неделю. Давайте мы будем транслировать его на каком-то центральном государственном канале одновременно с вашим. Давайте это будет совместный проект, чтобы это все видели вообще, да? Не только Крымстарский канал, а все. Что еще? Почему мало работаете? Почему у вас только 40 программ? Почему не 140? Понимаешь? Но если мы хотим что-то делать, они должны нас трясти за грудки и говорить, что мы мало работаем. Мы же наоборот приходим, давайте мы сделаем, давайте это. Нет, не надо. Не надо, ничего не надо. То есть нам говорят, заткнитесь просто, вы просто лишние. Да? Но никакая крымская платформа без нас не существует. У крымских татар есть один голос. Не будет АТР, нас никто вообще нигде не услышит. Вот и все. Погоджуюсь на 100%. Я хочу ще додати останнє. Дивись, питання ж не в тому, що закрити канал можна, а що замість нього. Які інструментарії залишаться? Жодного. Тож ми позбуваємось останнього. І що далі? Якщо б ви не хотіли закрити цей канал і зробити більш потужним, але ж того немає. І ще одне, коли ти запитуєш, а що, чому вони тебе не звуть, я хочу тобі пояснити. Коли по весні 19-го року я прийшов до офісу, тоді ще адміністрації президента, і сказав, те, що ви зараз робите, це дуже погано. Нашій делегації в ПАРЄ необхідна допомога, щоб ми об'єднані перемогли росіян. Нам треба зустріч з президентом. Я, будучи кожного разу дуже критично налаштований до Порошенка, можу сказати, кожного разу, коли делегації потрібно було зустріч з Порошенком, ми зустрічалися. І він допомагав. І об'єднавши зусилля, ми всі 5 років робили з росіянами те, що, скажімо так, після чого повинні були одружитися. Як приличні люди. Але хочу сказати, щоб ти останнє зрозумів. Ніхто не запросив ані мене, ані жодного представника нашої делегації. І зараз ми бачимо, що з українською делегацією вперед взагалі ніхто не рахується, втрачені всі квоти, втрачені позиції. Українська делегація втратила свій потенціал, втратила свої не тільки позиції в самій асамблеї, але й в комітетах. І зараз ми не можемо впливати на більшість рішень. Зроблено це саме завдяки той пасивній позиції Зеленського. І ніхто не може відповісти, чому він так зробив. Але результати ми бачимо і зараз. Знов програна сесія в ПАРЄ завдяки Зеленському. Саме після Зеленського пішли всі програші. Саме після Зеленського пішли всі втрати в ПАРЄ. І саме зараз я бачу і далі налаштованого Зеленського на програш. Тому що він не просить допомоги. Ні. Він навпаки робить все для того, щоб ми і більше програвали, і більше втрачали. Дякуємо дуже вам, пане Бориславе. Борислав Береза был с нами на прямой связи, экс-народный депутат. Вы помните, Айдара, недавно президент Зеленский говорил о том, что до него никто не думал о Крыме. Ну как, я об этом как раз тоже написал. То есть, по сути, вот все структуры, начиная от Генеральной прокуратуры, от прокуратуры по Крыму, от постоянного представительства президента в Автономной Республике Крым, различные правозащитные организации, в частности, телеканал АТР, который работает с 2014 года на Крым здесь 24/7. Ну вот мы сидели и ничего не делали. Ну он имел в виду, конечно, не нас, я думаю. Это же это цитата, он имел в виду, наверное, Порошенко. Он, наверное, что до меня и ничего не делали, да? Ну вот сейчас пришел Зеленский, да, и все заработало. Но если бы все заработало... Инициировали крымскую платформу, значит, разработали концепцию по развитию, там, сохранению и популяризации крымско-татарского языка. Стоп, а как его популяризировать будут? Через что? Через что? На заборах будут писать крымстарские слова? Что это будет? Как? Ну, то есть закрытие телеканала АТР никак не укладывается в эту концепцию развития крымстарского языка. Я про что и говорю. Вот я то, что я написал в «Украинской правде». Про это, кстати, не написал в этой статье. Я просто... Диссонанс, да? Но если ты говоришь, я хочу там пойти гулять, то, наверное, ты должен надеть ботинки, посмотреть, идет ли дождь. Надо взять, вот какая-то полнота комплекта должна быть. То есть какое-то должно быть целостное видение, что ты делаешь, да? А тут ты говоришь,
я пойду на рыбалку, но удочку с собой не возьму. То есть как не возьму? Ты куда пошел? Жена скажет, ты бухать пошел на рыбалку? Или что там пошел делать? Или, может быть, кому-то другой пошел? Да? Какой-то русалки? Что ты не взял с собой удочку-то? А извините меня, программа развития крымстатарского языка, это, кстати же, как раз Алексей Резников, да? Да, это Министерство регионов. Алексей, уважаемый, да, мы даже лично с вами знакомы. Я прошу прощения, а какая программа развития крымстатарского языка возможна без телеканала АТР, где этот язык звучит? Единственный канал, где он постоянно звучит. Живой, литературный, качественный, медийный крымский язык. А где, Алексей, уважаемый, может еще язык существовать, кроме как... Мы же не древнегреческий язык, мы еще не мертвые. То есть мы уже умирающий язык, по данным ЮНЕСКО, но еще не умерли. Мы вот такие. Так никак не умрем, да, вместе с своим языком, своими проблемами с этим Крымом, да. Ну как-то вот мы живы пока. Ну есть такое недоразумение русского мира, недоработка России за все эти 2,5 века, да. Вот так уж и не хотели. Но как язык, вот я без пафоса, как можно развивать язык, как можно внедрять алфавит, который мы же, да, говорили, утвердили, на базе латиницы, он больше подходит для нашей мовы, да? Вот, и все это знают прекрасно. И учебники начали издавать уже крымскую мову и на латинке, да? И сейчас раз, мы выключаем канал Лале. За канал Лале, вот я видел это письмо из компании, да? И израильская компания, она отношения к этому не имеет, просто она хозяйка спутника, который мы за год должны. Она говорит, ну мы отключаем ваш канал. Что такое отключить канал Лале? Это значит, уроки крымстатарского языка в Крыму оккупанты убрали. То есть ребенок, где это слышит, да? А во-вторых, там преподают на кириллице, которые не подходят под наш язык, там 4 звуков нет. Просто они специально так придумали, что нас не было, да? Все уроки крымстатарского языка, преподавание на этом языке убрано. Факультатив где-то там после уроков у забора, там что-то кто-то там по-крымстатарски сказал, да? И на этом фоне выключаем канал Ляле, где дублированные нами АТР мультфильмы на крымстатарской мове, дублированные фильмы детские, образовательные программы, которых мы новых не можем снимать в таком количестве, как там, потому что у нас там было 6 студий для озвучки, да, а здесь 1,5, да. И пришли бы сказали, Алексей, скажи, вот Айдер, вот там Ленур, Гульсум, давайте как можно больше студий этих, давайте наполнять эфир крымско-татарским вещанием, чтобы дети с детства, благодаря каналу Ляле, дети стали говорить на своем языке, на своей мове лучше взрослых, потому что взрослые не получали такого количества медиа-контента на родной мове, да? И тут на тебе, да? Мы принимаем концепцию развития языка, но канал отключаем, Лале отключаем, а канал АТР там может доживет, может умрет там до августа, может доживет там в виде какой-то радиоточки, там вот эта азбука Морзе, да, с черным экраном, да. Но нет, я не вижу тут никакой логики, извините. Плюс ко всему прочему, Алексей Резников неоднократно говорил о том, что нужно бороться за умы. Так мы про что сейчас говорим? Это бороться за умы, вырубить телевизор, да? Я искренне не понимаю, как это укладывается в информационную стратегию реинтеграции оккупированных территорий. Или у нас так много в Украине на материковой части телеканалов, которые ежедневно вещают на Крым? Или у нас абсолютно нет никаких телеканалов, которые откровенно ведут пророссийскую пропаганду и работают на нее? Ну, у нас всего лишь 99% эфира забито пророссийским телевидением, да, с которым никто ничего не хочет делать. А канал АТР немножко мешает. Вот каналы вот эти вот, медичуковские, они как-то, ну, нормально все. Туда ходят депутаты, все зашибись, там нормально вещают. Ну, а что мы можем с этим сделать? У нас демократия, свобода. А что тут у нас? Крымтарский канал умирает. Что нет рекламы у вас, да? Никто не дает рекламы в новости про похищение людей, да, про суды, да. Какая жалость. Ну, вы коммерчески неуспешны, да. Коммерчески неуспешно. А что вместо этого что? Ну, канал, ну, если есть канал, который смотрит весь Крым, плоть от плоти крымстатарского народа, да? Ну, ничего, пусть он умрет. А мы вам создадим какой-нибудь канал, какую-нибудь радиоточку такую, да, где позовем там 1,5 человека, которые на ломаном крымстатарском языке будут что-то там рассказывать, да, в перерывах между рекламой там каких-нибудь памперсов где-нибудь на каком-нибудь канале государственном, который никто не смотрит, да. А вот вам аборигены, вот вам папуасы, там вот бусы, нате, ловите, да, и так далее. Дорога, давайте подключим к нашему эфиру активиста Liberate Crimea Сергея Пархоменко. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Сергею, витаю вас. Добрый вечер. Не знаю, как у вас, но у меня дежавю. Я помню, год назад мы с вами в студии телеканала АТР обсуждали снова этот вопрос. Вопрос возможного прекращения финансирования Первого крымско-татарского телеканала. И вот сегодня 21 год, снова февраль месяц, и мы говорим о том же. Что думаете, почему так происходит?
У держави немає інтересу і немає політичної волі захищати корінний народ, яким є кримськотатарський народ, це корінний народ України, це корінний народ Криму. Держава нічого не хоче робити нічого. Ба більше вона шкодить, тому що та ситуація, яка складається в канал АТР, це є або свідома політика шкідництва, або намагання зекономити там, де економити не треба, тому що об'єктивно у нас немає телевізійних каналів, в першу чергу, які ведуть мовлення мовою корінного народу. І це насправді величезне, страшне, злочинне недопрацювання української влади, що постмайданої, що зеленої влади, що в нас немає, крім АТР, інших загальнодоступних каналів, зокрема, на які можемо дивитися телебаченню, які би велися мовою корінного народу кримсько-татарського. Значить, те, що складається зараз, може підпадати під певну логічну цепочку політики щодо Криму, нинішньої влади, нинішнього Офісу президента. Тобто питання обміну полонених, які мають походження кримське. Де це питання? Ці люди знаходяться в російських застінках ФСБ, російських тюрмах, і хтось на міні про це ніхто не говорить. Це раз. Питання деокупації Криму виникає тільки тоді, коли президенту треба, десь розвести якусь демагогію про те, що якби я був президентом 14 року, Крим би не так, Знаєте, виросли гриби. 2 рази на рік, 2 рази. 26 лютого і 18 травня. Ну, зазвичай, да? Це день спротиву, ви знаєте, да? Кримського спротиву окупації. І це день пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Ось в ці дні ми бачимо там всі канали, там якісь заяви, там хтось там щось там каже, там, як він співчуває нам. А потім ось настає 19 травня і вже нас немає. А потім виявляється, що Кримська платформа є, і це така гордість наша, це таке досягнення, хоча вона ще не працює. А наш канал, який там десятиріччя працює і у вигнанні працює вже там, скільки, скоро буде на 6 років, він якби так, ну якби ми і не працюємо, якби нас і немає. А може нас треба кимось замінити? Ну там давайте там з вулиці там заходьте тут, будьте кримськими татарами тут. Будемо вас показувати як кримських татар. Це знаєте, як у нас в Криму після окупації, вони ж так і не знайшли багато кримських татар, які б імітували підтримку Росії. Ну просто ніхто. Наш колектив телеканалу АТР, жодна людина з нашого каналу не пішла працювати на цей фейковий канал Мілет. Да? І що, тут ми теж будемо створювати якийсь штучний канал, да? Тобто ми поховаємо АТР, скажімо там, поставимо хрест, скажімо, все, да? не потрібно, похерилося це, да? І будемо там імітувати, а де в нас кримські татари? А ось. У нас в зоопарку є така клітинка, да, там ось там аборигени. Пам'ятаєте, як привозили там, коли Колумб там привіз в Іспанію цих індейців, да, він показував їх. Там він навіть не знав, хто це такі. Але ж вони були, ну теж люди, да. І тобто імітація замість сенсу, замість змісту. І про це дуже ріже око. Вибачте, я просто відключалася, ви повернулися, продовжуйте. Пане Сергію. Чому ще є проблема? АТР – це впізнаваний бренд, за яким закріпився імідж, канал, який перший дає всю інформацію про те, що відбувається в Криму. Він дає об'єктивну, неупереджену інформацію про політичні затримання, про обшуки, про переслідування, дає повну статистику, якщо ми говоримо, що стосується окупації, і затримання людей, і ув'язнення людей в окупованому Криму. Мені здається, що жоден інший телевізійний канал, навіть приватний, відомий який-небудь, чи загальнодержавний, як суспільне, не дає настільки повної інформації, яка стосується Криму. Про мову я вже казав, що більш ніхто мову корінного народу не веде мовлення серед телевізійних каналів, які доступні в мережах, які дають нам провайдери інтернет-зв'язку та телевізійного зв'язку. Тому, крім того, що є ще, крім фактору мови, є ще мова про об'єктивну інформацію, про інформацію те, що відбувається на окупованому півострові. АТР не буде, хто замінить тоді його. У нас є хоча б одна альтернативна медійна площадка, один майданчик альтернативний, хоча б будь-який, який має хоча б таке ж саме охоплення, як АТР, який може давати
вуст, який може похизуватися тим, що в нього є ведучі і журналісти, які розбираються в кримській тематиці. Да я зуб даю, що нема у нас такого майданчику медійного, у нас немає такого каналу, у нас немає державної політики щодо Криму. Сергію, знаєте, я просто, ви нагадали, ще колишній уряд був, це був уряд Гончарука, здається, і там була така собі закрита нарада. Я просто пам'ятаю, як колишній міністр один, я навіть не буду казати, що це за міністр, бо він там за тиждень пішов з посади після тієї розмови. А він каже так, знаєте, як там кажуть, на блакитному оку, да? Или як це українською мовою, вибачте. І каже там, ну, знаєте, причем по-русски. Знаете, говорит, ну, если вам что-то не нравится, если вы не хотите участвовать в наших конкурсах там с телеканалом там 3x3 или там 5x8, да, вот в общей очереди там вот стойте где-то, это Крымский канал, что, оккупированный Крым, что ли, да, какая разница, да, идите туда, да, то мы новый канал создадим, мы вас закроем, прям прямым текстом, и создадим новый канал. На что один из нас, участников этого совещания, сказал, да, так русские так и сделали в Крыму. Так они так и сделали. Они закрыли канал АТР, настоящий крымско-татарский канал, создали фейк для своей пропаганды. А то, значит, будет такой фейк, который будет говорить то, что удобно правительству. Да, понятно, что это не Россия, это там, и он там взбеленился, этот министр. Не сравнивайте меня с оккупантами. В принципе, в чем вот для нас разница в подходах, да? Здесь, значит, тебя закрывают, разгоняют, чертовой матери, говорят, что ты никто. И тут тоже хотят разогнать, сказать, что ты никто. А потом мы, ну то, что я говорил, сымитируем, да, у нас имитировать научились. Вот плохо, коряво, но имитировать научились, да. Будет там какие-то 3 строчки напишут, титр по-крымско-татарски. Там какие-нибудь новости, прогноз погоды напишут там на крымско-татарском, скажут, ладно. Но то, что у людей в Крыму, это будет погасший экран. Там никто ничего больше смотреть не будет. Там и так все украинские каналы отключились, они смотрят только нас вот так, с утра до вечера. Включают, смотрят, потому что им нужно дышать. И вот эту настоящий кислород отнимают, а вот тебе на тут подыши нашим нафталином. Мы тут достали тут какие-то тряпки из сундука, да, потертые. Они будут, вот эта тряпочная кукла Вуду будет крымским татарином. Да, вот это будет крымско-татарское телевидение, которое мы для вас, дураков, изготовили. Кто это будет смотреть в Крыму? Кто этому будет верить? И канал АТР, который показывал всю оккупацию, который боролся до конца, который все это знает прекрасно. Нас там всех знает, ведущих. Там, меня меньше там людей, вот, которые работали изначально, знают, да, там доверие есть. Медиа — это доверие. Это не канал создать, который никто никогда не видел. И так, знаете, нате вам получить подарок, значит, ну так не работает это. В медиа это доверие, это реноме, это лояльность аудитории. Ну, я не знаю, что еще сказать. Извините. Пане Сергею, вот как думаете, вот до каких пор это будет продолжаться? Вот когда Украина как государство наконец-то четко определится со своей информационной стратегией в условиях войны с Россией, вот сколько нам еще придется доказывать новой власти, которая приходит, что мы, вот крымские татары, первый крымско-татарский телеканал, который в 2015 году был вынужден выехать с полуострова на материковую часть Украины, и здесь мы боремся за свободную, независимую Украину. Мені здається, от вам відверто сказати, як я думаю, я відверто вам скажу. Це зміниться після того, як у нас відбудеться ще якийсь новий, вже там, третій Майдан. Я не вірю, що в нинішній ситуації політики саме дійдуть до того, що треба повністю міняти підходи і діяти нарешті відповідно до ситуації. Ситуація – це війна, це окуповані території, це більше 13 тисяч загублених душ, це декілька сотень ув'язнених людей, яких кожного дня піддають тортурам. Мені здається, нинішня влада цього не усвідомлює. Ця влада – це пережиток совкового суспільства, який має відійти в минуле, відійти як страшний сон. І намість неї мають прийти ті люди, які, слава Богу, свого вже не застали і які не знають, що таке совковий підхід до політики. І які бачать Україну цілісно, для яких Крим так само є цінним, як і там його рідний Київ, чи Львів, чи Одеса, чи Суми, чи Дніпро. От такі люди, на превеликий жаль, дуже мало представлені влади. Хто таких є, їх вже витіснили. Їх витіснили штучно, руками Офісу Президента, який очолює реваншист, заступник якого є реваншист, регіонал. І таких дуже багато. Суди,
правоохоронні режими, я вже не кажу про політичні репресії. Це все робиться власне в рамках політики, чинної політики нової влади. Тобто все це, що ми здолали в 13-му році, якимось страшною ціною здавали втратою території і втратою величезної кількості наших громадян, і загиблих, і тих, які опинилися в окупації. І тим же менше, все одно знову те саме повернулося. Повернулися ті там табачники у світу, повернулися Луцький, там Шкарлет, Татаров, який фактично з фабрикантів різних кримінальних справ сучасних революцій гідності. Судді, всі ті самі судді, які були при Януковичі, всіх цілими, як руководить Портнов, там, а при цьому сидять за ґратами в Україні. Я не кажу зараз не про Росію, у нас сидять добровольці, у нас сидять військові волонтери, у нас переслідуються волонтери, там Фортуна, Гріф, Кузьменко, Дугаль. Ну, це реалії України. Тому я кажу, коли ця влада відчує на собі гнів народний, тоді у нас не ситуація в тому, що йде Криму. Тому що при нинішній владі по Криму вже з Росією шукають консенсус. Здати воду і забути, і згадувати, як ви правильно, Айдер, сказали, тільки під час свят, так, для проформи, щоб люди не забували, а по факту ніякої деокупації не відбувається. Тому і АТР закрити їм вигідно, тому що про Крим тоді забудуть взагалі. АТР – це єдине відоме, популярне джерело інформації, яке кримчанин може знайти там в Ютубі, через Google, знайти, подивитися. Коли він зникне, припиниться мовлення, то люди забудуть в Криму, що був такий канал. І все. І ніхто не буде знати, що в Україні намагаються і вірять, що Крим повернеться, і щось спробують для цього робити. Все. І тоді, ура, російська концепція тріумфала. Мені здається, що це частина гібридної агресії, яку втілює реваншистський режим Зеленського. От наслідком цієї політики реваншистського режиму Зеленського є і політика того, що закривають фактично канал. А вы знаете, Сергей, вот вы напомнили про Северокрымский канал. Ну, естественно, это ваши оценки, вы имеете на них право. Они, конечно, очень черные. Вот, но вы имеете право это сказать, как и любой другой человек, свое мнение. Я хочу вот что отметить, что есть одна такая версия, она у меня в голове вертелась еще тогда, когда в прошлом году над нами издевались. Ну, вроде как потом мы одумались, там, и люди... И, да, Прерывается немножко связь, прервалось, да, Сергей. мне хотелось бы, чтобы Сергей был все-таки на связи. А мы сейчас попробуем его Ну, перенабрать. да, перенабираем сейчас. Но я скажу, вот эта версия, она такая конспирология отдает, да? Но почему-то, когда зашел разговор о том, что может быть, вернем воду в Крым, при каких-нибудь условиях это начало обсуждаться, но надо сказать, что не только при Зеленском. Это обсуждалось еще при Порошенко и при 3 других премьер-министрах. Обсуждал, закидывать. Прорабатывался вопрос. Да? То есть как-то кто-то, откуда-то русские заходили, этот вопрос ставили в нашем правительстве, в украинском. Да? При всех премьерах практически это мне рассказал Сенченко, по-моему, или я не помню кто. Да, по-моему, Андрей Сенченко. Что это прорабатывал, который канал закрывал, да? И вдруг одновременно с проблемами канала АТР появлялись разговоры о другом канале, о Северокрымском канале, да? Как-то это все синхронно шло. Нет ли какой-то связи? Может быть, кто-то из Москвы действительно кому-то в наше правительство звонит и говорит, знаете, есть одна проблема, значит, вот и одно из условий каких-нибудь договоренностей, это вода в Крым, но и закрытие телеканала ТР тоже, потому что эти парни говорят, и эти девушки, которых лишили родины, говорят, что мы не дадим вам этот канал открыть, что мы там встанем на дно этого канала, что мы не дадим его опустить в воду, ни при каких обстоятельствах, не договоримся там, не что-то там выговорим с кем-то. Не, мы говорим, нет, ребята, нет, блокада Крыма, торговли не для этого была. И воду не для этого отключали, чтобы поить оккупантов, им в радиаторы танков воду заливать, да? Чтобы эти потные мужики из Урала там мылись днепровской водой, да? Не для этого мы тут существуем. Может, поэтому канал наш мешает? Может быть, поэтому. Это конспирология чистая, я ничего не знаю. Я вообще не сторонник теории заговоров, я просто связываю факты, которые происходят одновременно. Ну, вот я тоже не хотела бы вдаваться в конспирологию, но о возможной поставке воды в Крым через Северокрымский канал в своем интервью еще говорил Андрей Богдан, помните? А даже так, да? Ну, где уже Богдан и где был тот якобы канал? какой-то список, в котором было Я указано, понял. что вы нам Ну вот, то, мы вам друзья, если решили так поиграть с крымскими татарами, это поражение гарантировано. Вот если кто-то думает, сидит что-то, что мы такие слабенькие, что вот что-то можно тут закрыть и воду пустить, не получится. У нас есть Мустафа Джемилев и Рифат Чубаров. У нас есть люди, которые в сталинских лагерях сидели. А сейчас у нас на связи есть Андрей Рева.
екс-міністр соціальної політики. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну, я Год даже, назад. я, во-первых, хочу сказать, Андрей, вам огромное спасибо за то, что когда вы были министром, и когда телеканал АТР субсидировался государством через ваше Министерство социальной политики, да, у нас такого ничего не было. Что произошло? Вот вы человек, который, ну, почему вдруг возникли проблемы? Так. Що не так? Ні, Що ну як происходит? відключили? У мене просто перервався зв'язок, а я зараз і слухаю, нічого. Я думаю, що Айдере, я, по-перше, хочу вам подякувати за те, що ви так такі добрі слова на мою адресу сказали. Мені це дуже приємно. І ще хочу сказати, що в 2019 році у нас відбулася електоральна зелена революція. Напевно, тоді ще до кінця наслідків цієї революції ніхто це собі не усвідомив. Адже змінились не тільки персоналії у владі, змінилася природа самої влади. Влада стала іншою. Вона стала більш відкритою до, як вони називають, діалогу з Росією. Це влада, яка втомилась від війни. Це влада, яка вирішила, що достатньо сісти, подивитись в очі Путіну, випити 100 грам, як казав наш нинішній президент, і знайти десь посередині вирішення проблеми війни і миру. Достатньо просто перестати стріляти і так далі. І от коли вся ця наївна ідеологія, наївна філософія життя, вона розбилася об скелі дійсності нашої, в якій ми всі живемо, почалися, як завжди, пошуки винного. Хто заважає домовитись владі з Путіним і з Російською Федерацією? І тут зрозуміло, що, ну вибачте, звичайно, але такої послідовної позиції, яку займає рух кримсько-татарського народу, Меджліс, і всі структури, які сьогодні діють в Україні, вони, напевно, як більмо на оці у Путіна, розумієте? Він там уже укатав все поле в Росії і в Криму, і вважає, що нема в нього проблем. Тепер він уже взявся за вас в Україні. І те, що сьогодні влада знаходить будь-які приводи для того, щоб якимось чином змусити вас рухатись в фарватері тієї політики, яку проводить президент Зеленський, а можливо не він, а його офіс. Я думаю, що в цьому ряду ось та ситуація, яка склалась навколо каналу АТР, вона вписується в цю логіку. В той час, коли президент Зеленський розповідає про створення Кримської платформи, коли він розповідає, що ніхто, крім нього, не займався питаннями деокупації Криму, це на словах. На ділі ми бачимо безпосередньо такий, знаєте, нахабний і цинічний такий трюк щодо телекомпанії ЕТР. А давайте ми проведемо конкурс. Вибачте, а між ким яким конкурсом будете проводити? І яка взагалі мета фінансування каналу АТР, якщо ми хочемо сказати? У нас що, мирна обстановка, у нас є багато бажаючих розказати правду про те, що робиться в Криму, і донести точку зору, яка би відрізнялася від офіційної російської, де будь-який конкурс, який ви проведете, який буде за принципом, хто більше заплатить або хто матиме більше фінансової можливості, ясно, хто виграє. Тому що ми прекрасно бачимо, які у нас телевізійні канали в Україні процвітають, правда? І навіть без державної підтримки. І що заважає проросійським силам профінансувати, наприклад, паралельно створення ще одного каналу, який би влаштовував і нинішню владу, і тих, хто знаходиться сьогодні в Кремлі. І це буде зроблено під виглядом цього чесного конкурсу. Знаєте, мені це нагадує ці розмови. Давайте ми створимо рівні умови для російської і української мови в Україні. Вони повинні змагатися. От уявіть собі, 300 років одну мову знищували, вона не мала можливості розвиватися. А потім кажуть, а тепер давайте все по-чесному будемо змагатися. Хто з нас першим пробіжить 100 метрів? Один спортсмен, йому забороняли тренуватися все життя, а другий тільки тим і займався, що тренувався. Це буде по-чесному, так вони вважають. Те ж саме сьогодні з каналом АТР. Давайте ми проведемо чесний конкурс. Ну так ви чесно скажіть, ми не хочемо фінансувати телевізійний канал АТР. Скажіть, А далі ми придумаємо вже всякі різні причини для того, щоб це не робити. Я вважаю, це ганебно. І знаєте, мені як українцю дуже соромно. Мені як громадянину соромно. Українцю
соромно вдвічі. Пане Тому що Андрію, так як поводить себе влада по відношенню до корінного народу Криму, так як вона себе поводить до представників цього народу, які чинять спротив окупації Криму з боку агресора, це просто ганьба. І мені, чесно кажу, дуже соромно перед вами і перед всіма кримськими татарами, повірте мені. пане Андрей, вот когда вы говорите о причинах, которые вот придумывают, да, вот у меня такой вопрос, насколько вообще легитимно перебрасывание денег из одного министерства в другое по различным программам? Ви знаєте, от ми зараз з вами можемо піти в обговорення якихось, знаєте, окремих деталей. І ми думаємо, що деталізація врятує ситуацію. Насправді деталізація, вона тільки затуманює суть проблем. Якщо і нас в армії, коли я служив, наш командир дивізіону завжди казав так: хто хоче щось зробити, він шукає можливість. Хто не хоче, він шукає причин. От коли зараз ми починаємо деталізувати проблему, а от була в цьому міністерстві, тепер вона в цьому міністерстві, а от якби це було так, то от, можливо, воно інакше було б. Це політичне рішення. А хто буде це рішення втілювати в життя, це не важливо. Виконавці можуть бути кращими, виконавці можуть бути гіршими. Результат, який цікавить владу, сьогодні дуже простий. Потрібно приструнити телеканал АТР. Я не думаю, що вони сьогодні відважаться на те, щоб взагалі припинити фінансування вашого каналу. Але вони будуть створювати проблеми для того, щоб і Мустафа Джемілєв, і відповідно Ріфат Чубаров, і інші шановні наші громадяни України, які сьогодні очолюють рух кримських татар, щоб вони ходили до влади, щоб вони просили. Ну, відповідно, якщо вони щось просять, відповідно, хтось повинен, їм повинні якісь інші побажання робити. Оце ця підла, розумієте, оця підленька така от ситуація і підла от така от політика. Ну, я б не назвав це політикою, це політиканство. Тому що в інтересах України, в інтересах української держави, української нації полягає в тому, щоб допомагати кримським татарам, які чинять спротив російській окупації. І ті, хто сьогодні намагається якимось чином їх обмежити в цій боротьбі, шляхом ось таких бюрократичних різних процедур, я вважаю, це просто недостойно країни, яка називає себе цивілізованою європейською, країна, яка повинна боротися проти агресора, але, на жаль, цього не робить. Вы знаете, Андрей, вы сказали, что вам стыдно, как украинцу, как гражданину Украины. Я ни с Украиной, ни с гражданами Украины такое поведение не ассоциирую. Я, крымский татарин, утверждаю, что это не Украина, это не украинские решения. Украина не может принимать таких решений. Украинский гражданин, украинский чиновник не может в период оккупации Крыма, временный, за сокращение этого времени мы боремся, не может сказать крымско-татарскому каналу: мы вам, возможно, дадим деньги через полгода, когда вы пройдете соревнования, экзамен, приходи, мальчик, там на экзамен, но мы еще не утвердили тестовые вопросы, и вообще не знаю, понравишься ли это нам или нет. Да? И это не украинская позиция, это позиция кремлевская в чистом виде. Украинец, так, и мне, конечно, мне не хотелось бы верить, что у нас во власти 100% есть люди, которые хотели бы закрыть крымский вопрос навсегда, окончательно решить. Это я просто ощущаю, ну, это в атмосфере висит, да. Но я не верю, что неужели вообще нет людей, которые скажут: ребята, стоп, это крымские татары, у нас Крым оккупирован. Мы не можем так себя вести. Вот вы говорите, что совсем не решат. Да нет, они сказали, что через полгода они только, возможно, правила утвердят. То есть полгода это как? Это что мы тут полгода будем делать? Телевидение это что? На коленке? Это что, какой-то порнхаб, что ли, да? Ну, там тоже какие-то затраты требуются на это все, да? Это спутники, это детский канал на крымстарскую мову, который якобы, вот Алексей Резников говорит, будем развивать крымстарскую мову. А как? Без медиа. У нас пришло письмо от израильской компании спутниковой. Они ни в чем не виноваты. Мы с ними разговариваем, просим не делать этого и подождать, да? А там за год долги за трансляцию детского телеканала. И всем как бы пофигу. И я не понимаю, ну если действительно так, но у меня только одна просьба. Вот скажите, что мы вам не нужны. Вот скажите: да, нашей администрации президента такого-то, президенту такому-то, Верховной Раде большинству президента такого-то и еще там к паре фракций, вот вы в данный момент нам не нужны. Окей, тогда все понятно. Тогда, значит, мы понимаем, что вы не наши, не на нашей стороне.
И тогда, ну, я не знаю, вот просто, ну как, это получается какая-то иезуитские танцы. Одной, значит, рукой крымская платформа, а другой рукой там закрой дверь, значит, иди туда, значит, бомжуй. Когнитивный диссонанс. Да. Майдер, вы помните замечательный фильм «Зулейха»? На жаль, ні. Не дивились. Чулпан Хаматова, коли в ролі, там мова йде про репресії. І, правда, понесли, як вона, значить, там така складна доля людини, яку репресували, розкуркулили, там відправили. І там є дуже цікавий епізод. Їх везуть по річці і висаджують на березі. І кажуть, ми там, от зараз висаджуєтесь всі, значить, тут поселенці, і ми там через тиждень до вас приїдемо. І приїхав наступний, їх раз відвідали, навесні. Уявіть собі, вони зиму пережили на березі річки, відірвані від усього світу. І коли приїхали навесні, значить, там відвідали це поселення, вони були вражені, що люди вижили. Кажуть, о, так ви вижили. Ну це ж треба. Уявіть собі, як їх зустрічали після того, як ці люди вижили, оцих всіх. А ті кажуть, не треба хвилюватися. Хто старе пом'яне, тому глаз геть. Все нормально, тепер ми будемо з вами дружити. Мені здається, що таке випробування зараз влада підготувала і для вас. А давайте подивимося, виживуть вони чи не виживуть. Викрутяться чи не викрутяться. А потім будемо бачити. Я ще раз кажу, це дуже підла і підступна політика. І біда заключається в тому, я може скажу, знаєте, дуже непопулярну річ зараз. Сьогодні вище керівництво України дуже багато знаходиться людей, які є не просто симпатами Російської Федерації, не тільки людьми, які симпатизують особисто, а просто мають паспорти російські в кишені і працюють відверто на країну-агресора. До речі, завтра має бути прес-конференція колишнього керівника, одного з керівників Служби безпеки України, пана Нескоромного, як її анонсували в Брюсселі. Зараз виясняється, що він має російський паспорт, і він на протязі тривалого часу працював в спецслужбі України в умовах війни, займав одну з посад і зараз відзначився тим, як по словам, значить, слідства в СБУ, що замовляв убивство іншого керівника СБУ. Ви ж пам'ятаєте, що було в нас з вагнерівцями? Хто їх здав? І звідки витікла інформація? Мені здається, що потрібно брати приклад з тих країн, які зуміли подолати ось таку внутрішню, знаєте, п'яту колону. Пам'ятаєте, в Сполучених Штатах після війни був сенатор Джозеф Маккарті. І проблема в США полягала в тому, що після війни величезна кількість комуністичних агентів працювала на всіх рівнях. Ну, що там казати, секрети ядерної зброї здали Радянському Союзу. І сенатор Маккарті очолював цю комісію. Він нажив купу ворогів, його там всі там і так далі. Але подивіться, яка була проведена чистка державного апарату, управління Сполучених Штатів Америки проти комуністичних агентів, проти тих, хто був агентом Москви. І от оце очищення, воно врятувало американців від дуже багатьох неприємностей. Я думаю, що зараз, після того, як змінилася адміністрація в США, там буде теж проведено серйозні розбори польотів щодо тих агентів, які зараз там також є. А от уявіть собі, що сьогодні в Україні твориться. Подивіться, скільки у нас людей знаходиться на керівних посадах, які мають 2 паспорти. Ну, я вже не кажу про те, що це заборонено законом, але коли цей паспорт інший, другий паспорт, це ще й російський паспорт, це створює серйозну проблему для національної безпеки України. І я бачу, що сьогодні це є загрозою з номер 1 усій, не просто існуванню, значить, там навіть телеканалу РТР, це є загрозою існування самої України. Якщо ми це не усвідомимо, якщо ми не захистимо сьогодні ваш канал, то далі буде, як пам'ятаєте, у німецького класика. Спочатку прийшли за моїм сусідом зліва, він був євреєм, його забрали. Я мовчав, тому що я не був євреєм. Потім прийшли за сусідом, який жив вище. Він був комуністом, його забрали. Я мовчав, тому що я не був комуністом. Потім прийшли за сусідом, який жив праворуч. Він був соціалістом. Оскільки я соціалістом не був, його забрали, я теж промовчав. А потім прийшли зі мною. І не було жодного, хто міг би за мене заступитися. Тому я вважаю, що сьогодні уся українська громадськість повинна
зробити все від них залежне. І це не тільки прості рядові громадяни, і політичні партії, які сьогодні представлені в парламенті, які називають себе патріотичними, вони повинні поставити ультиматум сьогодні владі і сказати, знаєте що, політика політикою внутрішня наша, да? Коли ми там розбираємося там з приводу того чи іншого закону, але наше ставлення до кримських татар, до їхньої боротьби, до тих інституцій, які вони створили, однією з чільних яких є канал АТР, вона повинна нас всіх об'єднати. Ми повинні вимагати від усіх негідників, які сьогодні чинять перешкоди кримським татарам, щоб вони або звільнили посади, або змінили свою політику, свою позицію щодо кримських татар. Ось і все. Я вважаю, що саме так треба ставити питання. Дякуємо дуже, пане Андрію. Дякую, Андрію. Дякую, дуже дякую. Андрій Рева, екс-міністр соціальної політики, був з нами на прямому зв'язку. Айдерга, ну, у нас остается буквально 3-4 минутки до завершения этого блока. Потом мы перейдем к информационной программе «Заманы». И в этой студии дальше продолжим наш эфир. Я вначале не сказала, но я вот сейчас хочу вам сказать, подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы сейчас вещаем в онлайн-режиме. Там же мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Там вы можете смотреть все наши программы в записи. Вы можете звонить к нам в студию на экраны ваших телевизоров. Режиссеры наши периодически выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Нам очень важен ваш голос, нам важны ваши слова поддержки. Возможно, чиновники, политики услышат вас, услышат и предпримут какие-то адекватные меры во избежание закрытия телеканала АТР. Ну, очень яркие были слова, не даже от нас, а от людей, которые звонили. Это все как бы совсем экспромт. Вот, и просьба одна ко всем, кто нас смотрит, это максимально распространять информацию о том, что телеканалу АТР отказано на неопределенный срок в государственной финансовой поддержке. Это означает угрозу смерти, потому что, ну, телевидение делается каждый день. У нас репрессии каждый день в Крыму, аресты каждый день в Крыму, суды каждый день. У нас угнетение и унижение каждый день, дискриминация крымских татар каждый день. И то, что кто-то там решил с нами поиграть в такую, как бы, в сахарок в такой, да, как вот, не знаю, с какими там, ну, с кем так делают дрессировщики. Это, во-первых, не будет. Мы не дрессируемы. Мы патриоты Украины и Крыма, которых не изменить никакими сахарками. Вот. Это глубочайшая ментальная ошибка так думать. Но а на самом деле это называется дискриминацией крымско-татарского народа, коренного народа Украины, который имеет право на свой телеканал. И до тех пор, пока этот канал не может вещать из освобожденного, возвращенного в состав Украины Крыма и работать там как обычный канал, который и был, и будет успешным, потому что его там смотрят все вменяемые люди в Крыму, вот до тех пор политическая обязанность любого руководства Украины поддерживать крымско-татарский канал как место, которое является центром притяжения всего нашего крымско-татарского народа и патриотов Украины, которые интересуются Крымом, которые хотят нас поддерживать, и мы хотим их поддерживать, потому что мы всегда были, будем вместе, друг без друга, мы пропадали много раз в истории, да? И сейчас нас разделить и разорвать вот этот мост, сказать, что нет АТРа, смотрите новости про Крым, там ловите 3 минуты в день где-нибудь, посмотрим, что получится. Не, ребят, так не получится. Я вас уверяю, так не, это ошибочное решение, это мнение, ну, щонайменьше дилетанта. А как самое худшее, агента влияния Москвы. Вот так вот я скажу. Мен де бір қайшы сөз Қырым татар тілінде айтмаға істейме анлайым, сайғылы достар, біздерін шымды Қырым сейрете, Қырым татарлар сейрете, вессіз, шубессіз бұл меселе себебінден бізле бераберлікте кедерленіп ғам хасеветке далғандырсыныз, зира бізім қалпымыз, үйрегіміз сізде. Бүгін біз кене бойле мали проблемлер анлағаныңызға көре қаршылаштық. Ве кене Украина үкіметі тарафындан бойле аңлашылмаған базы бір әрекетлер япыла. Фақат мен бұны сізге айтмаға істейм. Тұшын меніз ке бұлар себебінден АТР телеканалы қапалажақ. Тұшын меніз ке бұлар себебінден бойсын маған АТР телеканалы бойсынажақ. Йоқ.
Elbette ki yok. Berseler de, bermeseler de, yardım etseler de, etmeseler de biz mında bunun için gelmedik. Biz mında Kırım kaytarılығы için geldik. Biz mında bazı kurbanlarını işgal etilgen Kırımda berip evimizni, bilmeyen vatanımızını terk etmek mecburiyetinde kalıp mında Kırım için küreşmege geldik. Ve kim olsa olsun, hatta Ukrayna hükümeti bile bizlerge karşı çıkacak olsa bu bizlerini toxtatmaz. Biz çalıştık mında, çalışacağımız, çalışmaga devam edeceğimiz ve bizim için mühim olgan şeylerden biri bu birinciden sizin destekiniz ve kol tutuğunuzdur. ATR telekanalına kol tutunuz, bizle beraberlikte olunuz. Birkaç dakikadan yayınga kaytacağımız. Görüşkence. Не допустив би появи зелених чоловічків на півострові. Володимир Зеленський розповів, як би він вчинив, якщо був би президентом України в 2014 році. В інтерв'ю програмі «Ексіос», що виходить на платформі HBO, глава держави заявив, що не розуміє, чому немає міжнародного переговорного майданчика по деокупації Криму. І як новий президент не може це так залишити. Тому з'явилася ідея створити Кримську платформу. А якби Зеленський був би президентом в 2014 році, то не дозволив би захопити півострова російським військам. Якби я тоді був президентом, ми б там всі вмерли в Криму, але ми б туди зелених чоловічків не пустили. А якби не пустили туди зелених чоловічків, то Росія не допомагала б сепаратистам і не була б на сході України. Тому формат такий повинен бути, я так вважаю. Окупанти на Східному фронті знову гатили артилерією. Поблизу Водяного, що на Приазов'ї, били з мінометів 120-го калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Свої обстріли ворог коригував за допомогою безпілотника типу «Крило». Втім, апарат вдалося швидко знешкодити засобами радіоелектронної боротьби, а на підступах до Лебединського окупанти били 82-м калібром. Обійшлося без втрат з боку українських захисників. Встигли порушити тишу і сьогодні. Від початку поточної доби 1 лютого було зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Так, поблизу Авдіївки, що в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід», російсько-окупаційні війська відкривали неприцільний обстріл в бік наших позицій з ручного протитанкового та підствольного гранатометів. Про всі факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СКК повідомлено представників ОБСЄ. Бойових втрат серед наших захисників немає. Найнижчий з серпня показник інфікування. 2030 випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Ще 5131 людина одужала, а 61 померла внаслідок хвороби. Найбільше нових пацієнтів на Івано-Франківщині, Миколаївщині, Львівщині, Закарпатті та в Києві. А в Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що вакцинація в Україні почнеться цього місяця. Наша країна увійшла до переліку отримувачів першої хвилі і вже за 2 тижні мають надійти перші 117 тисяч доз препарату від Pfizer-BioNTech. Також погоджені поставки від 2 до майже 4 мільйонів доз вакцини британської AstraZeneca навесні цього року. Крім того, в МОЗі очікують від COVAX збільшення поставок американської вакцини. Із квітня COVAX очікує на збільшення об'ємів вакцин, і ми також висловлюємо зацікавленість у продовженні даного партнерства. Передусім, до 14 лютого передбачається, що Україна буде надавати додатковий запит щодо збільшення кількості вакцин виробництва компанії Pfizer, які заплановано отримати у другому кварталі 2021 року.
А в окупованому Криму 257 нових випадків COVID-19. Ще 10 людей померли внаслідок хвороби. Принаймні про це звітує окупаційна влада півострова. Там закликають місцевих жителів колотися неперевіреним російським препаратом «Спутнік», щоб буцімто створити колективний імунітет. Але в окупаційному Роскомнадзорі Криму сподіваються на зниження захворюваності цієї весни. Сьогодні у Києві відбулося спецпогашення конверту до 50-ї роковини з дня загибелі Ахмедхан Султана. Це вже друге погашення спеціальним поштовим штемпелем конверту, який минулого року випустила Укрпошта до 100-річчя від дня народження льотчика Аса. Першого разу над проєктом вшанування національного героя кримських татар працювали Український культурний фонд, Меджліс кримсько-татарського народу та Укрпошта. Тоді гасили прямокутним штемпелем, на якому був зображений літак та роки життя льотчика. Цього разу на круглому штемпелі зображений сам льотчик на фоні кримських гір та літака. Збоку написані 3 слова 2 мовами – кримсько-татарською та українською. Мілет, Ватан, Харем – народ, батьківщина, Крим. Національний герой кримсько-татарського народу, удвічі герой Радянського Союзу, успішно здійснив 603 бойових вильоти, особисто збив 30 літаків противника різних типів та 19 літаків ворога в групових боях. Ахмедхан був єдиним радянським льотчиком, який освоїв близько 100 типів літальних апаратів. Його наліт склав 4237 годин. Він загинув разом з екіпажем 1 лютого 1971 року при виконанні випробувального польоту. Говорить. Dostlar. Селям алейкум, сайыл достар. Мына енді 1 саат эфир олып кетті. Гүлсумнен Айдар Муждабаев. Студияда еділерінді ешіткен олсаныз меселені аңлаттылар. Кенеде бізде ветур халқларында айтқаны кібі ескі хаммам, ескі тас кенеде айны вазиетке Тушты кенеде демек кечкен сене қатырласа қовақыт февральның 10-ында яда февральның 11-ында айны марафон башлаған еді қовақытты де атыерні құртарыңыз, атыерні өлдірмені шиярынен марафон өткерілген еді. Сіздің ярдымыңызға мұқтач олғанымызды айта едік. Шымды де ер вақты олғаны кібі серджілеріміздің ярдымына мұқтачмыз ве біле қысқадан вазиетні енді Қырым татар тілінде де аңлата білеміз. Неден ибарет олғаны? Мұна декабрьнан сонында АТР телеканалы, қатырласақ демек кечкен еллары АТР телеканалына мадди ярдым берілгенні бұл Медениет назирлігі теркібінде едік, Медениет назирлігі пара айрайды. Демек, ол назирлік бізге демек ел басшылық әте еді. Кешкен сене назирлікна ден ұштырдылер, бойында işgal етілген территориялар ве реинтеграция меселелер бойынша назирлік олды. Ве бұл назирлікте АТР телеканалы үшін бюджетте қайдетілген 50 миллион гривнаны башқа бір программаға кечіргенлер. Енді демек АТРге кенеде біле бір тендерлерде іштирак етмеге теклиф етелер. Амамында мойын бір шей бар, яғни Медениет назирлігінде АТР телеканалына берілген программаның шарты черчевесінде бұл АТР телеканалына дестек шарты программасы içerisinde bulunan еді. Yani бізге берілген паралар bu ATR телеканалының дестеги. ATR телеканалының дестеги ise bu umumen alganda информацион стратегия, Қырым татарлар дестеги, işgalge yardım ve ilahri bularının episi көрсетіледі. Şimdi ise bu destekten, yani bu şartlı destekten bizlerini çıkartıp Ukrayna işgal etilgen territoriyalar reintegratsiyası nazirligine başka bir programmaga көрсеттілер ve bu başka programma destek ile alakalı iç değil, başka bir sahalarla alakalı olan programma ve demek bu programmaga көрсетілген bu paralar bile çeşit türlü yarışlarga kullanılacak, yarışlarga көрсетілecek, yani yarışlar ilan edilecek ve eğer misal olarak biz ya da başka ve mühim olan şey bunda kimnin yarışacağı, nasıl şartlar içerisinde yarışacağı, ne vakit yarışacağı degen sualler belli değil sayılı dostlar. Yani başta var еді, garantiya var еді, demek ATR telekanalı alacak. Kifayet var еді, şimdi bu kifayet biri yoktur. Yarışlar olacak deyip aytalar da, yarış eken ne vakit olacak? Yarım yıldan son. Ya bu yarım yıl içerisinde kanallar nasıl çalışacak? ATR telekanalı nasıl
çalışacak? Kayda baracak? Nenin üzerinde, nasıl bir mali destek üzerinde o'zining programmalarını gerçekleştirecek? Bu ki bu sualler galiba Ukrayna hükümetini bugün meraklandırmay. Bilemiz ki Ukrayna hükümeti 2 yıl evvelsi Dom telekanalını kurdu da anda endi bilgenimizge göre bayağı paralar ayrıldı. Başta 50 milyon ayrılgan edi, şimdi ATR için 50 olsa da 350 milyon ayrıldı ama seyircilerimizge, efirimizge koşulup o'z fikrlerinizni aytacak olsanız siz de ayta bilesiniz, Kırım'da Dom telekanalını bakasınız mı, beğenesiniz mi? Asıl da Kırım'da göstereyim mi bu telekanal? Çünkü ATR telekanalı Sputnik vasıtasıyla böyle yayınga çıksa, ular Sputnik vasıtasıyla çıkıp olamay, tek böyle analog antena vasıtasıyla, ama işgalciler bunu blok ete. Onun için sizin fikrinizde pek mühim, Dom telekanalı misal olarak bakıp olasınız mı? Bu telekanalga devlet garanti olarak 350 milyon grivna ayırdı. ATR telekanalı için 50 milyon belgilegen ediler ama bu paralarını da endi tutup başka bir maksatlarga kullanmaga tırışmaga isteyler ve misafirlerimiz olacak da ular müzakere etip. Olacak ama misafirlerimizni takdim etmezden evvel saygılı dostlar, men şunu kaydetmege isteyeyim. Bizim studiyamızda telefonlar çalışa 073 419 41 58. Bizlerge canlı yayında telefon açmaga imkanınız var. Mana şimdi bizim rejissörlarımız onlarını çıkarttı sizin ekranlarınız başına. Skype olsun ya da Viber olsun, bedava şekilde studiyamızga telefonu açınız. Ne için bu mühim? Bizim için bu şahsen mühim, çünkü ne kadar çok insan bizim yayınımızga telefon açsa, ATR telekanalını bakamı, destek etemeyini, bu gibi sözlerini bunda seslendirse, ya Rus tilinde, ya Ukrayna tilinde, ya Kırım Tatar dilinde fark etmez. Bu bizim için pek mühim, çünkü belki hükümet temsilcileri sırasında bazıları sizin feryatlarınızı yaşatır de, yani bu anlaşılmamazlıklardan kenedi vazgeçerler ve bu mali problemler çözülür. Şevket Ağa, İlmi Ağa galiba bizim yayınımızga şimdi bağlana. Kelini sonu selamlayaq. Kırım Tatar Milli Meclis reisimizden muavini. Selam aleykum İlmi Ağa. Selam aleykum. Алейкум selam. İlmi Ağa, mana problema hakkında edi bilesiniz. Şimdi biz de ayttık, bundan evvel efir oldu ve asıl da meclis reisinin muavini olarak asıl da bu ATR etrafında olgan problemanı yaxşı biledirsiniz. Sizcesine neden böyle devlet Kırım Tatar telekanalına böyle şartlar koymakta ve asıl da becermek mümkün mü onlarına? Neden sebep koyu asıldı? Men belesem asıl maksatları becermek değil de becermemek. Öyle bir vaziyete koymaksızın becermegen vaziyetke, becerip olamagan vaziyetke. Yazıklar olsun, öyle bir hükümet yolbaşçıların sayladılar. Bizim problemanı başta tek bilmiyorduk biz. Gerçekten de bilmiyorlar, şimdi de bilmiyorlar, hem bilmege istemiyorlar. Ne için sizin düşüncenizge göre, yani bu gibi kararlarının ardında kim tura, kimnin gayeleri bu şimdi gerçekleştirildi? Aytıp geçtim, yanlışık. Şimdiki devletin yolbaşçıları, birincisinden başlap, Zelenskiy'den başlap. Sizcesine bu vaziyette bizler ne yapmak gerekmiz? Çünkü geçen sene de bizge aytkan ediler, tenderler geçireceğimiz, ama şimdi deyler ki bu tenderler aslında paralarını başka bir programaga yollaganlar ve tender ilan etip bu tenderde hem bizler hem de başka bir kampanyalarda iştirak edebilir. Demek endi garanti yok. Bu 50 milyon ATR'ge maddi yardım olarak belgilendi dep. Onun için belki yarısı, belki aslında 5-10 faizini alıp olacağımız. Onun için hiçbir garantiya yok. Belki de hiçbir şey kazanmamız. Kim bilsin? Nasıl şartlar koyacaklar? Hem de bunlar bir cepten alıp başka cepke koymağa ustalar. Misal için Covid paralarını 67 milyar grivna yollarga verdiler. Yol kurallar bunlar. Covid'de topladılar. Fond Covid hastalığını fonduna topladılar para. Hepsini yol yaşamağa verdiler. Ne için öyle yaptılar? Çünkü atkat degen şey çok. Para kazanmak mümkün. Devlet halkını vergilerine, naloglarına
toplangan akçılar. Bu da ufakça maçtablары ama adım yapmağa tırışalar. Evet, vakit gelir cevap vermek de gerek olacak olarga. Ben belesem, bunlar mutlak cevap verecekler. Başkaları da çözmeyediler bizim meselelerin ama hiç olmaganda biz özümüz yapıp olgan şeylerin yaptıraydılar. Elmira, ya bu şimdi Ukrayna hükümetinin bu yapkan hareketleri böyle Ruslarının hayalını gerçekleştire dep düşünmeysiniz mi? Çünkü men mına Şevket ağa da tazdıklar aytkanlarımны siz de bilesiniz 2015 senesi bizlerini ATR telekanalında nasıl baskıntı yapkan edi. Anda dost-doğru Ruslar kelip. Dost-doğru Ruslar kelip edi. baskıntı yaptılar bizlerge ve mecbur bıraktılar. İşte lisenziyаны bermeyip veylekli mecbur bıraktılar Ukrayna kıtasına koçup mında yayını başlatmağa. Yani onlar bunu yapıp olamadı 2015 senesi ve şimdi Ukrayna hükümeti onların yapıp olamağanlarını sonuna getirmege isteymi. Yani onlarga böyle becermege sonuna kadar becermege isteymi. Ne istey? Aslında şimdiki yolbaşçılar Rusiyanı değil özleri oylaylar. Özleri belli bir pozisyada turalar. Ve neticesinde bizim meselelerimiz çözülmeyip kala. Onların hesabında tek ATR değil, başka problemalar da çok. Ama ATR biz için ağırtkan bir problem. Sızlap tura içinde televizörün koyasın, bakmağa şey yapmaysın. Sizcesine ATR bu şimdiki hükümetke nenen keder ete, nelerini beğenmeler ya da bir şeyler yanlış yapamız dep düşünüyorlar? Ular özleri yanlış yaparlar ama yanlış yapanlarını. Rusya agresörüne karşı hareketler yapmak yerine yaxşı görünmek istiyorlar uların gözünde. Ya da Putin'in gözüne bakalar. Putin ne yapacak yakında? Neticesinde yutkızacaklar. Hem de ele olup çıkmak mümkün tek Kırım'ını ve Donbass'ını bir kısmını değil de bütün Ukrayna'nı yutkızmak mümkün böyle siyasetinden. Elmira mına көреміз ki yakında birkaç gün evvel böyle bir reytingler pida oldu. Bu hakimiyette hükümdarlık etken firqa endi demek 4. yerge düştü. Reytingler endi düşmege başladı ve şu konu ya da gelecek konu yukarı şurada bütün Ukrayna referandum hakkında kanun kabul ettiler ve siz de Facebook sayfanızda bu kanun hakkında öz fikrinizi yazgan ediniz. Mümkün mü? Sizin düşüncelerinizge göre bu referendum kanunu vasıtasıyla nasıl kararlar almak için kabul edebilgendirler? Siz böyle açık tenkitte bulungan ediniz. Kırım münasebeti hakkında da aytkan ediniz. Nasıl tesir edebiledi? Ben gerçekten de öyle düşünüyorum. Şimdi Zelenski'nin pozisyası Ukrayna'ya karşı. Yaxşı o anlamayıp yapsa onu. Ya anlap mahsus yapsa. Son kayda alıp gelecek bu devletin? Ve bu referendum kanunu hakkında asıl da nege getirebilir? Kırım meselesi de koterilebilir mi? Siz böyle fikir yazgan ediniz. Asıl da Kırım meselesini belki de bakmak için de nasıl fikir? Aklıma geldi. Bunlar bunu mahsus Kırım için yaparlar. Bunlar 2 kere, 5 kere referandum yapmazlar. Bir kere yapıp yetiştirseler o olacak Kırım hakkında ve Donetsk, Donbass hakkında. Anda особый status yapacaklar. Bunda особый status endi hazır. Ret edecekler Kırım'dan, atkaz edecekler. Ve son aytacaklar Ukrayna'nın halkı bunu istedi. Sizcesine buna barabilir? Barabilir değil, burada ne yapacaklar? Referandum. Başka meseleler koyulmayacak. Bu teritoriya meselesi tek.
Kanun boyunca ele kabul ettiler. Yılda bir kere referandum yapmaga mümkün, bir tane sual koymaga mümkün ve cevapları daniyet. İki tane cevap hazır. Ama sizin düşüncenize göre herhalde buna Zelenskiy hazır mı? Çünkü bunda Zelenskiy'den gayrı pervasız olmagan, lakayt kalmagan halk var. Ukraynalılar var, biz varmız. Eninde sonunda Kırım Tatar Milli Temsili Organı mevcut. Ve yani bundan korkmaz mı? Ben korkam uların hareketlerinden. Ular bu hareketini yaparlar diye. Ama Ukrayna'da yaxşı 25% sağlam Ukraynalılar var. Uların etrafına şimdi anlagan, yani fikrini değiştirgen söyler koşular ve çokluk olurlar deyip işanam. Ve sizce mana 2 yıl evvel samanaman 2 yıl bu prezident Zelenskiy saylangandan adamlarının kozları kayttı mı? Zelenskiy'ge inanganlar demek mana şimdi yapacak, gelecek, yanı prezident asılda hükümette olmagan, devlette çalışmagan yanı adam. Asılda umutlar gerçekleşti mi insanlarını? Siz çok insanla konuşuyorsunuz, laf etesiniz. Nasıl fikirde adamlar? Öyle pek çok laf etmiyorum ben ularga rey bergen insanlarının, ama sotsiologические исследованиялар gösterirler reytingi azlaşa. Biz istegenimiz kadar değildir bekim, ama o istegeninden tez joya reylerini. Mına İlmi Ağa şunu da laf etmege isterdim sizden bakınız. Demek bugün ATR telekanalı bu problemle Kenne'de karşılaştı. Mali problemler ve ilahri. Diğer taraftan Zelenskiy geçen hafta aytkanı gibi sanki dersin ondan evvel Kırım hakkında hiç kimse düşünmeydi. Mına Zelenskiy geldi ve Kırım hakkında düşünmeye demek başladı. Bilmeyeyim, Kırım platformasını teşkil etti. Strategiyani şimdi takdim etmegende 2 yıl olsa da Kenne'de vade eteler bizlerge. Sonra bilmeyeyim, bu sonki reintegratsiya nazirliginin işlep çıkargan Kırım Tatar tili saklanılığı ve işte kengleştirilişi konsepsiyası tüzülgen eken ve ilahri. Mına men şunu anlamayım. Okey, siz bularını yapasınız da ATR telekanalının kapatılığına bu nasıl kiri? Böyle bilesiz, anlayısız когнитивный диссонанс yüz biri. Bir taraftan işte sanki dersin olar bir şey yapa. Diğer taraftan ATR telekanallarını kapatarlar. Yaxşı, siz konsepsiyani kabul etesiniz. Kırım Tatar tili saklanılığı konsepsiyası ve ilahri. Ya konsepsiyani işke kirsetmek için medya gerekti. ATR telekanalı bugün Kırım Tatar tilinde yayınlarını alıp bara. Yani bu konsepsiyaga nasıl kire, bularının bu hareketleri nasıl uya? Men anlamayım. Siz anlaysınız mı? Men anlaganıma göre ular da anlamayın. Ne yapkanını yaxşı analiz yapmaga mütehassisleri yok yanlarında. Ya da istemiyorlar. Gerçekten de yaxşı bir konsepsiya yazıldı. Mütehassisler onu yazdılar. Şimdi onun üstünde çalışacaklar. Hareket yapacaklar onu kabul etmeye. Ama yaşayışka geçirmek için aletler gerek. Para gerek. Ondan biri ATR idi. ATR olmasa, çalışmasa bizge pek kıyın olacak. Bir tane rupor, en balaban ruporumuz yok olup gidecek. Men belesem öyle olmaz. Ve İsteyim inanmağa buların Rusça aytkanda dajmıyorum. Nasıl İnşallah. sizin düşüncenize göre yani nasıl usullar var? Konuşmak, laf etmek. Ular asılda eşitmege hazırlar mı? Bizim fikrimizde ya da yok? Baskı yapmak, başka devletlerin temsilcilerinin beraberlikte iş alıp barmak. Bundan başka şimdi siz aytıp geçken мероприятияларının adı Крымская платформа.
Оны etrafında da balban bir iş hazırlanıyor. Ama Ukrayna o'zi hareketler yapmasa, Ukrayna o'zi Kırım Tatarların meselelerini çözüp başlamasa bir türlü fayda o platformadan olmaz. Ve daha bir Çünkü sual soracak. Aha, buyurun. Kim kaysı devlet yardım edecek başka devletin meselelerini çözmeye, o devlet o'zi bir şey yapmasa ya da karşı çalışsa, o devlet o'zi o halkın problemalarını tanımasa. Çok sağ olun Silmi ağa. Büyük teşekkürler bizlerge destek etip yayınımızga koşulganınız için. Kırım Tatar Milli Meclis Reisimizin muavini İlmi Umerov bizle canlı bağdaydı. Sayılı dostlar, bizim studiyamızga telefon açınız. Sizin sesiniz bizler için pek mühim. 073 419 41 58 Viber vasıtası veya atr.tv Skype adresimiz boyunca bedava şekilde bizlerge telefon açıp fikirlerinizni, suallerinizni, desteğinizni ifade etmege imkanınız var. Bizge ise növbeteki musafir koşular. Növbeteki musafirimiz Sınavyer Seyit Halilov. İşgal etilgen territoriyalar reintegrasiyası meseleleri boyunca nazirinin muavini şimdi bizden bağda. Sınavyer Bey, selam aleyküm. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Sınavyer Bey, mana vaziyetni endi eshitkendir, şimdi efirni bakkan olsanız ya da bakmagan olsanız, çünkü ATR yolbaşçılığı nazirlikке kelip ko'rishuvlar de kechirdi, belki sizler de bu ko'rishuvlarda ishtirok etkendirsiniz. Siz mana şimdi hakimiyetde çalışasınız, hakimiyet vekili olarak ATR telekanalı rast kelgen problemani nasıl anlata bilesiniz? Ne için bu problem yüz berdi? Bu problem hakkında elbet bilemdim ama direkt benim alanımda olan bir mevzu değil. Ama elbette şahsi olarak bizim kanalımız pek manevi olarak yakınız bu mevzuya. Elbette bizim bilgenim kadarıyla nazirliğin pozisiyası ATR telekanalını desteklemek. Şu anki vaziyetin bir yani bir proses olganını bilemem. Anda bir ko'rishuv var oldu. Bizim milli liderler tarafından konuşuldu bu mevzu. İnşallah bir çözümü çıkacak. Siz o ko'rishuvda bulunmadınız, doğru mu? Reznikov'dan işte bizim liderlerimizle ko'rishgan vaqt. Mening bilganimga ko'ra, dekabr ayında bu meseleler çözülgeni vaqt toplaşuvda siz bulungan ediniz. Bu dekabrning 21'inde galiba işte ATR telekanalına destek programmasını sizin nazirligingizga keçirmek kararları çözülgeni vaqt toplaşuvda siz olgan ediniz, değil mi? Yok, aytganim gibi benim direkt uğraşkanım bir mevzu değil. Çünkü bizim nazirlikte işler farklı bir muavin tarafından bu informasyonlu kommunikasyonlu işler bu farklı muavin tarafından takip edilgen mevzu. Belki siz bilirsiniz ne için bu ATR telekanalına maddi yardım göstermek büdjetke demek kirsetilgen edi, sizin çalışkan nazirlikке berildi ve nazirlik bir programmadan paralarını demek başka programmaga keçirgeninin sebebini anlata bilesiniz, belki bilgileriniz vardır. Bunda mühim şey, biz anlayımız elbette bu sizin profiliniz değil, fakat işgal etilgen territoriyalar reintegrasiyasında bulungan bir Kırım Tatar vekili olarak şüphesiz bu suallerini sizge sormağa isteyimiz. Çünkü sizge de umut var. Yani siz onda o'zingizning ishlaringizdan uğraşasınız ve bir Kırım Tatarının anda bulunuvu bizlerge işte bu suallerini bermek mesuliyetini bere. Siz bu mesuliyetini hissettiniz mi? Evet. Aytganim gibi bilgenim bu pozisyonun asıl amacı desteklemek, kanalda her türlü destekini sunmak vermek. Ama elbette bunda kanunen bir sınırlamalar var. Onun için bu yılın bütçesi bildiğiniz kadarıyla meclis tarafından kabul edildi ve kabul edildiği vakit andaki talep edildiği gibi bütçeler verilmedi nazirlikte. Onun için yani bu olgan son farklı bir reorganizasyonlar yapıldı ama
Benim bilgenim, işitkenim bu sorunu çözmek ve kanala gereken yani planlanan yardımlarını devam etmek. Böyle bir pozisyon var. Demek anlağanımız... Ama bunu Onun desteklep işte teknik çözülmesi, teknik verilmesi farklı olacak. Elbette belki bultur geçken sene olanı gibi değil ama yine de bir yol haritası var. Onun içinde yani bir diyalog devam etmek gerek yani. Bu çözümü aramak gerek. Yol haritası dep ayttınız da ya nasıl bu bir yol haritası? Çünkü bizim bilgenimizge göre işte çeşit türlü yarışları anda kurulacak. Fakat bu yarışlar kimler arasında alıp barılacak? Ne vakit olacak? Hangi bir formatta olacak? En mühimi müddet, ne vakit geçirilebilir? Müddet de belli değil. Çünkü aytkanlarına göre yarım yıldan sonra demek bu programa, bu yarışlar formatı işlep çıkarılacak ve yarışlar yapılacak. Men yanlışsam siz beni doğrultarsınız. Ama yarım yıl içerisinde ne yapmalı? Yani bu müddette. Kanal susu bekleyecek para ayrılganını. İşte aytkanım gibi bence bunda bir panik edilmesi vakti değil. Yani yol haritası üzerinde devam etmek. Çünkü milli liderlerimiz tarafından bahsedilgen, konuşulgen bir mevzu. Yani öyle yani konuşup oldu ve ondan sonra her şey bitti değil. Anlamına gelmiyor. Hem Rifat Ağa hem de Mustafa Ağa tarafından bu mevzunun devam ettirilmesi gerek işte o taraftan çalışmak gerekiyor. Bunun birlikte geçenleri de şunu sormak isteyeyim. Belki bu meselede de haberleriniz vardır. Bu Kırım Tatar tili korçalanıvı, demek kengleştirilüvü ve saklanılıvı degen böyle sizin nazarınızda konsepsiyasını işlep çıkardılar. Buna bu konsepsiyanın esas bugünkü esas gayesi neden ibaret ve nasıl etip işe kirsetilecek ve o günde koyulgan maksatlar sizin fikrinizce gerçekleştirilecek, ömürge geçirilecek? Konsepsiyanın asıl amacı bizim nazirligin tüzüğüne, положениясına baktan sonra işte tamir halkların inkişaf ettirmesi için adımlar yapmak gibi bir madde var. Dolayısıyla bu madde üzerinde biz aramızda da oturduk, laf ettik. İşte ana istikamet bu bizim dilimizde var olan durumu incelemek, anlamak ve ona göre gelecek adamlarını yapmak. İşte bildiğiniz üzere gelecek sene Birleşik Milletler tarafından ilan edilgen tamir halkların dillerin 10 yıllığı başlanacak. Onun için bu nemesini rezolüsyonda Ukrayna devleti olarak imzalagan ve onun için tamir halkı olan Kırım Tatarlar en büyük tamir halkı olan millet. O tarafta işte Ukrayna devletin yapmak gerek olanı işte bu gibi stratejiyi onaylamak ve ona göre adımlarını yapmak. Çünkü stratejiyanın işte konsepsiyası bu basamaklarına bakılırsa işte birinci basamak Şubat ayına kadar bir konsepsiya Kabinet Ministrleri tarafından onaylanacak. Onaylangan son 6 ay içinde bir strateji çalışmalarını başlanacak ve strateji metni bitken son bir kanun olarak 10 yıl süresini kabul edilecek mecliste. Snaver Bey. Aytın son soracağım ya. Stratejiyana anda 4 ana kalem var. Birinci kalem elbette var olan durumunu incelemek, analiz etmek, kaç tane Kırım Tatar tilini laf etken adamlar var, kaysı bölgelerde yaşarlar. Elbette bilemezsen çok Kırım'da. Ama ilhak olan son Ukrayna tarafına da çıkan millet kadimleri var. Başka ülkede, başka memleketlerde yaşayan Kırım Tatarlar var. İşte onlarını analiz edip son işte infrastruktura tarafını
bu aytmak istediğim bu sözlükler, metodический центр hem de kanun ve institut tarafını bir strateji çerçevesinde sunmak. Misal için bu bir parçası Nasyonalna komissiya розвитку кримськотатарського язика devlet boyunca kurulacak olan bir kurum kanunu çıkartmak. İşte Ukrayna dilinin böyle inkişaf stratejisi var ve birçok maddelerini biz o stratejiyana göre Kırım Tatar dili için bakamız bu stratejiyada. Керчек бір umumiy maddeler olabilir ama demek Ukrayna halkında Ukrayna devleti var. Bizde ise devletimiz şimdilik yoktur. Onun için bazı bir mecburiyetler sayesinde problemalar olabilir ve ne soracak edim bu programa boyunca konsepsiya şimdilik muzakere basamağında Nazirler Şurası onu tasdiqlagan son öyle bir umumiy strategiya olmak gerek. Strategiya kabul etilgen son kanun olacak deysiniz. Kanun da olgan son bu amelge geçirilecek umutunuz var mı? Ya da kene de böyle kiyatta kalacak kanun kabul ettiler. Onu demek amelge geçirmek için para yok. Para tapsak yaparız. Depolen kalmayacak mı basamakta? Kalmaması için bizim yaxşı çalışmamız gerek. No en önemli bu meselede bu para cihetten devlet büdjetinden para ayrılacak mı? Çünkü böyle bir sponsorlar kıdırmak mümkün ama garanti olmak için bu devlet tarafından maddi yardım olmalı. Şimdi ATR telekanalının olgan vaziyetini göremiz. Demek siz çalışkan nazirlik paralarını tapıp olmağını için ATR'ge belgilengen paralarını demek başka programaga geçirgen. Bu til meselesinde de öyle olmaz mı? Bu Kırım Tatar tili kene de mühim değil başka işleri yapayıq dep. Yaxşı sual sorası, işte onun cevabı atkanım gibi. Öyle olmaması için bizim bütün milli liderlerimiz tarafından da hepimiz tarafından çalışmamız lazım olacak. O haklarımızı korumak için, o projelerimizi devam etmek için. Ve mында biz bu konsepsiyasını muzakere etkenimiz vakit Kenya ATR telekanalına kaytamiz. Bir taraftan konsepsiya tuzile ve Kırım Tatar tili ve ilahi çok mühim. Fakat şimdi dikkat etken olsanız ve seyircilerimiz dikkat ete biz yayında oturup şimdi Kırım Tatar tilimizde laf etemiz. Men Kırım Tatar tilinde laf etemiz. Siz bizlerge Kırım Tatar tilinde cevap beresiniz demek Şevket Ağa. Seyircilerimiz bizlerini anlay ve ilahi ve bu endi Kırım Tatar tilinin saklanılığı, kengleştirilüğü konsepsiyası kire ve şu sırada bizge karşı bu gibi yapılgan hareketler bizlerini böyle disonanska daldıra, değil mi? Yani benim atkanım gibi bu mevzunun devamı olacak elbet. Olması için yani adımlar yapmamız gerek. Pozisyamız ATR telekanalına destek vermekte. Bu pozisyonun üzerinde gereken adımlar neyse onları yapmak gerek olacak. Yani işimiz belki kolay olmayacak ama bu istikamette adımlarımızı yapacağız. Ve bilgenimizge göre böyle bir insight malumat desek de olar bu Koruşuv'de Mustafa Ağa olsun, Rifat Ağa Çubarov olsun, Lenur İslamov olsun telekanalımızdan yol başçılığı Nazir, bu işgal etilgen teritoriyalar naziri degen ki bu paralar benim nazirlikime ayrıldı. Demek endi men karar alacağım sizge bermek mi ya da bermemek de böyle laf olgan. Onun için gerçekten de böyle biraz muğaymak. Muamma mesele. Sinaveraga herhalde bizge bağlanıp bizim suallerimizge cevap bergeniz için büyük teşekkürlerini sizlerge bildiremiz ve sizin zaten özünüzün profiliniz çerçevesinde yapkan faaliyetiniz için de ayrıca teşekkürler. Çok sağ olunuz. Çok sağ olun ve destek edeceğinizde gelecekte aytkanız gibi böyle muzakereler olsun, koruşuvlar olsun inanamız ki siz de destek edeceğiniz ve ATR telekanalı rast kelgen problema çözülmesinde yardımcı olacağınızga umut etemiz. Muhakkak. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Сынавер Бейсет Халил bizle canlı bağdaydı. İşgal etilgen teritoriyalar reintegratsiyası boyunca Nazir'nin muavinim. Şevket Ağa, men şunu düşündüm. Biz sizden şimdi oturup bu meselelerini canlı yayında muzakere etemizde. Bizde Kırım seyreti. Kırım seyreti. Baka demek ATR'de kene mali problemler. Kene Ukrayna hükümeti yıldan yıl aynı şey. Sonki 2 yıl devamında.
Pekene siz bizlerini şimdi seyretesiniz ve elbette ki men misal olarak Kırım'da oturup bunu seyretsem böyle sual verirdim. Ya şimdi böyle problemler olsa ya Kırım meselesi boyunca Kırım stratejisi, Kırım kaytarılığını nasıl umutlarını beslemek gerekmiz? Değil mi? Gerçek. Hakikaten de biz nasıl umutunu veremiz şimdi? Bugün Ukrayna hükümeti bu şeyler bizge yapacak olsa. Eğer bir vatandaşımızda demek bir marker var. ATR telekanalı anda bizim temsilcimiz meclis anda onun için münasebetini koreler. ATR telekanalına olgan halkımızga olgan münasebetini ve herkes pay biçecek demek aytacak. Bu hükümet bizge ne yaptı dep. Aslında kaytsak ne yapacak dep. Bu zaten bu Ukrayna'da en böyle vatanperver Ukrayniler sırasında Kırım Tatarları mevcut. Kırım Tatarları bugün işgal etilgen Kırım'da kureyişi sebebinden hapishanelerge kapatıla. Kanunsuzca uydurulgan davalar boyunca bizim semirdeşlerimizge yıllarca, 10 yıllarca, 20 yılga kadar işgalciler hapis cezalarını beri, onlarını mahkum etti. Ne için? Kırım Tatarlar özünün şerefini, özünün haysiyetini saklaganları için. Ve bunu bugün ATR telekanalı bu olğanlarını mında aydınlata, mında gösteriyor. Biz mında Kırım'ın sesi olamız. Bu hakikaten boş lozung değil, bu hakikat. Ve bugün kene bu problemler ile karşılaşmamız şüphesiz beni çok utandıra. Yani Ukrayna hükümeti tarafından bile utandıra. Nasıl olup öyle ola ki bugün ATR telekanalı kene mali problemlerle karşılaştı. Kene bizlerge böyle hakaretler desem de yalan olmaz mevcut. Bizni kene de bir sınırlarga koymağa isteler demek mana böyle yapacağız, böyle yapmayacağız dep öyle anlamak mümkündür. Rifat ağa bağlandı galiba bizim yayınımızga. Meclis reisimiz. Rifat ağa, selamun aleyküm. Allo. Selamun aleyküm. Rifat ağa mana bir yıl geçti de geçken sene de bu fevral ayı ama 1 fevralda geldi edi vakit 10 ya da 11 fevral edi. Aynı marafon başlagan edi ATR telekanalını öldürmeniz de bu sene de kene de mecbur olduk başlamağa. Eğer sene ATR telekanalı böyle bir para meselesinin maddi cihetten devlet tarafından destekini her vakit alıp olamayız. Sizce bu problemalar neyle bağlıdır? Ne için eğer sene aynı problemalar? Şimdi bu devlette her bir şeyler böyle kolaylıkla çözülseydi bu yaşayış belki biraz tıkaran böyle bilmeyeyim başka şekilde olabilirdi. İşte var bazı problemalar ama inşallah çözeriz diyeyim. Sizlerden bakan bugün televizyon jurnalistleri olarak böyle bir alarm işte böyle bir anlatmaya başladığımız bence bu ağırlıklardan da biz geçeriz. Rifat ağa biz göremiz ki biz anlayıq misal olarak biz bugün aydan düşsek demek bu telekanal yanı biz bilmeyik nasıl onun münasebet kurmağa neler yapmağa demek indi 6. yıl biz Ukrayna kıtasında çalışamız. Ukrayna devletinden yardım alamız bir mekanizmi. Demek o 6 yıl devamında işlep çıkarmak mümkün edi ama her yıl biz bir velosiped ayak maşına uydurmak gerekmiz de nasıl devletten yardım almak için devlet de bilmeyi nasıl yardım berek de biz de bilmeyik nasıl yardımını alayıq dep. İktidar denişi yeni insanlar geleler bu devleti idare etmesine ve çok farklı insanlar işte yaşayış böyle ama değil de sırasında malum olğanı gibi geçenler siz Mustafa Ağa ve Lenur İslamov bu işgal edilen teritoriyalar integrasyası Nazir Alexey Reznikov ile Koruşov yaptınız. Yani bu Koruşov neticelerini açıklayabilirsiniz mi bizge? Nasıl bir yönelişte müzakereler alıp barıldı? Reznikov bu mesele boyunca nasıl pozisyada tura? Ne yapmağa bu meselenin çözülüğü için hazır? Çünkü işte yanı programaga geçirdiler ATR'nın destek programmasından ve o paralarının şimdi kayda ne yerge nasıl şartlar çerçevesinde nasıl yarışlar çerçevesinde ayrılacağı muamma yani belli değil. Bu belgelenmesi ne kadar müddetini alabilir sizin düşüncenizge göre? Şimdi siz kendiniz böyle açıklamak için çok şeyler söylediniz. Ben de şimdi bunlara koşulup da oradaki olgan bu konuşmalarımızın çeşit
fikirlerini böyle anlatmaya şimdi tırışsam, bu söylemek böyle düşünüyorum ki bu meseleni çözmek için değil de birbirimizge daha çok ziyade anlatmak ve insanlarımıza bundan ben bilmeyeyim ne kadar faydaları vardır. Görüşmede çeşit türlü pozisyonlar oldu. Çeşit türlü fikirler seslendirildi. Şimdi bunların etrafında işte en bize önemli olan soruların etrafında çalışmaya gerek ve meseleni çözmek gerek. Ben şimdi başka size söyleyecek şeylerim yoktur burada. O sebepten ben gerçekten de biraz bu meselede bu kadar şimdi benden iş devamında olan böyle inceliklerini işitmeye istediklerinizi ben biraz hazır değilim. Çünkü o ben seslendirgen inceliklerden bugün ben faydasını görmem. Meseleni çözeyim de biraz son meseleni çözdüğümüzde hepimize birbirimize anlatırız. Nasıl çözülüp yollarını koruyorsunuz? Tek muzakere ya da başka bir mekanizmler vardır. Açıktan söyleyeyim mi? Evet. Başkası mümkün İki mü? yolu var. İki yolu var. Ya da şimdi hükümetle o birbirinize karşı olacaksınız ya da hükümetle çalışıp ATR'ın menfaatlarını, ATR'ın bütün bu yapacaklarını korçalaması. Ben bu ikinci yolun taraftarıdırım. Ya bu evveldeki Sovyet Birliği'nde bir şakacı var idi, Raykin. Size taksi kullanması gerekiyorsa size bu taksinin üstündeki şaşkalar gerek. Onun için siz kendinize şimdi seçim ediniz. Siz benden ne isteysiniz? Ben sizler söylediğinizde koşulup bütün işlerimi bırakıp kıçırmaya başlayayım yoksa biz çalışmalarımızı devam edeceğiz. Yok, biz çalışmalarının ileriliği hakkında öğrenmeye isteyimiz, laf etmeye Şimdi bak isteyimiz. sizler bugün yapkanınız ben kol tutam. ATR kanalı şimdi tek bu esas Ukrayna'dan milletimizden böyle bakması böyle bir alet mekanizma tek değil. Böyle bir mekanizma olsaydı derdik ki başka kanallar var, başka internette çeşitli türlü kaynaklar var. Yok. ATR televizyon kanalı birinciden Kırım Tatar milletine ümitini saklamaya, korçalamaya böyle bir fırsat bergen böyle bir kanal da değil. Olay. Kırım Tatar tilinde işgal edilgen Kırım'ını her zaman dünyaya anlatmak, bütün bu milletimizge kendi insanların aralarında kurması. İşte bu sebepten ATR'den bizge ziyade böyle önemli hiçbir türlü ne kanal var ne başka informasyon böyle bir kaynağı var. O sebepten bizler hepimiz ATR'ni hem korçalacak hem çalışmaları devam etmesine yeni fırsatlar arayacak ve inşallah bu çözülecek. O sebepten böyle rahatsız olanlarımızı bildirebiliriz ama hiçbir türlü panika diyen gibi bir şey hiç olmaz. Rifat ağa, mına muzakiremizni başlaganda aytkan edim de biz mına 6 yıldan bundamız, aydan düşmedik demek kim olganımızны, ne olganımızны, nasıl pozitsiyamızны olganımızны, nasıl iş yapkanımızны hakimiyet bile ular deňişeler ama hakimiyette olgan adamlar bile ATR teлеканалы ne olganını. Keçken sene marafon başlaganda öyle bir mesele kotergen edik, belki de bile kanuni seviyesinde ATR teлеканалының statusu belgilenmek ve bir garantiyalar olsun dep bir yıl geçti. Bu meselede ne meclis tarafından belki ne biz tarafından ya da hakimiyet tarafından bile işler alıp barılmadı da demek kanuni şekilde ATR teлеканалының statusu olup böyle bir maddi cihetten garantiyalar saklanması için. Çünkü göremiz ki geçken sene bir nazirlik reberlik yapaydı, bu sene de başka nazirlik, gelecek sene başka nazirlik olacak ve biz anda bunda atacak yürecekler. Böyle bir top dayın. Şimdi böyle kolayla bırakıp geçtiğimiz ki ne meclis taraftan ne bir şeyler yapılmadı. Sizden ziyade meclis tarafından ATR için yapkan işlerini belki burada bilgen insanlar yokturdur. Onun için ben böyle boş söyleyenizin fikrini şimdi kabul etmem. Çok şeyler yapıldı. Yo, boş değil Rifat ağa, men degenim kanuni seviyede böyle
garantiya olarak saklanması için. Çünkü aytamızda hakimiyetler keleler, denişeler ve hepsi yanı bir kaydeler uyduralar. Aytamına bu kaydeler endi uyacağınız deyip. Böyle bir garantiya seviyesi. Men aytmayım, meclis asılda bir şey yapmay deyip göremiz. Yapa, muzakereler keçire, konuşuvlar keçire ama garantiyalar olmak için. Burada gerçekten de siz bazı soran suallerinize cevabını kendiniz de görebilirsiniz. Belki böyle benim cevaplarımdan seyircilerge anlatmasını isteysiniz. Evet. Yeni insanlar geleler, yeni siyasetçiler bu hükümetini idare ederler ve bizim Kırım Tatar Milli Meclis'in yapkanları ya da milletimiz bekledikleri bazı bu yeni iktidara gelgen kişilerge aslı böyle yakın değil bu bizim düşüncelerimiz, isteklerimiz, arzularımız. Ve bu sebepten böyle problemalar çıkar ve bunlar da devam edecek. Ve tek ATR'le bağlı değil. Siz şimdi etrafa alınız. Etrafa alınız. Aslı neler ola Ukrayna'da. İşte bu zorluklardan da inşallah geçeriz diyeyim. Çünkü bu siyasetçilerini diğer siyasetçiler inşallah dönüştürür. Şimdi bu kadar söyleyeceğim. Kanun tarafından, bütçe tarafından bir şey yapıldı dedik. Yine de çeşitli türlü sebeplerden anlamamışlık mesele. Bundan ziyade anlatmayacağım. Çünkü o vakit bana söylemeye gerek ATR televizyon kanalının pozisyonu nedir? Hükümetin pozisyonu nedir? Meclis nasıl bunları birleştirmeye tırışlar? Buna çok doğru aytasınız ve biz hakikaten bu meselelerini anlayımız. Biz bu stüdyada tahsilli insanlar otura, siz her şeylerini çok yaxşı bilesiniz ve zaten genel olarak bizim milletimiz siyasi tahsili olgan bir millet. Çok zorluklardan geçkeni sebebinden bazı bir şeylerini elbette ki biz anlayımız. Ve bu şimdi çıkan problemlerinin boften yerge çıkanını da çıkmaganını da anlayımız. Hiç kimse oturmadı misal olarak Reznikov ya da başkası işte keliniz değiştireyik, keliniz programını başka bir yerge geçireyik degen böyle şahsi fikirler onda da peyda olmagandır. Bu hazırlangan bir şey olgandır. Belki de onlar bunu bazı bir özlerinin gayeleri sebebinden yapkandırlar. Fakat gene bizim suallerimizge gelecek olsak onlar ne yazık ki çözülmeyi ve bunda bu meclisle bağlı değil, Kırım Tatarlarla bağlı değil, meclisinin yapkan faaliyetini biz hepimiz bilemiz, göremiz, destekleyimiz ve sonuna kadar destek edecekmiz. Fakat bunda bulunganımız vakit ATR telekanalı olsun şimdi, Kırım Tatar halkının statusu, bilmeyeyim, avtonomiya meselesi, toponimika meselesi, işte yukarı şurada Kırım Tatarlarının temsilcisi meselesi, sizin Kırım'da temsilcilik ile azalırlagan bu meclisinin işbirlik vesikası Zelenskiy tarafından ailede imzalanmadı. Bu meselelerine bakarken de elbette ki biz umut vermeye isteyimiz milletke. Fakat neden? Ne göstermek gerekmez de milletke bana yaptılar deyip. Belki ben böyle emosyonel şekilde laf ettim Rifat Ağa, fakat anlamaya isteyeyim. Emosyonel şekilde laf ettiğiniz çok yaxşıdır. Çünkü böyle iyi canlandığınızı gösteriyorsunuz ve gerçekten de Kırım Tatar milletinin durumu hepimize çok yakın olganını bildiriyor. Çünkü biz kendimiz Kırım Tatar milletinin, Kırım Tatar toplumunun bir çok az, küçük olsa da bir kısmı. Ama gene de diyeyim ki bazı meselelerde ne kadar böyle okurup böyle bir açıklanıp konuşacak olsak da ama etrafta olgan bütün bu hayatı göz önüne alayık da ve bizler kendimizin bu yolda olan hareketimizi toktatmayıp devam edeceğiz. Ve bazı yerlerde bir meseleler tıkılıp çözülmediği vakit diğer meseleler çözülüyor. O sebepten bizim gene de hareketimiz ne olsa da o gitde. O gitkenini hiçbir vakit toktatmayık ve şimdi bana ATR meselesi dediniz. Gerçekten de her sene böyle çok zorluklar peyda ola ama bu zorluklara bakmayıp gene de devlet tarafından destek
verildi ve o sebepten ATR'in çalışmaları devam etti. Eminim bu sefer de bu meselelerini biz çözmeye beceririz. Diğer meselelere geldiğimiz vakit bu anayasa ya konstitüsyon meselesi, kanunlar meselesi. Ben şimdi bir kereden Kırım Tatar Milli Meclis Reisi olarak ya da diğer arkadaşlarımla beraber bu 73% Ukrayna toplumunun içinde olan kişilerinin seçkenlerini ben bir kereden dönüştürmem. Bu insanlar kendileri akıllarını toplayışları gerek ve kendileri yeni seçimlerde işte bu devleti akılla idare edecek kişileri saylayışları gerektir. Bizlerle beraber elbette biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Ben gerçekten de bugün bağlandığımız vakit bu başka meseleleri konuşacak belirledim de çünkü bilirsiniz ben erteden hiç soramayım nasıl mevzular ya çok sirek sorayım. Çok sirek sorayım. Bugün mevzulardan beni böyle biraz Gülsüm Hanım'ın söylediği gibi böyle bir açılandırgan ya da böyle heyecanlandırgan meselelerin birisi bu Kravçuk'un söylediği da ve ben gerçekten de o mevzuya hazırlandım. Ama sizler bugün böyle bir maraton şeklinde başladığınızı da ben gördüm de ben burada sizlerle de bu yayının dışarında da konuşmaya hazırım. Belki yarın bugün de ATR'de de konuşuruz. Aklına alıp arayak çalışmalarımızı da meseleni çözeriz. Burada ultimatum şeklinde bu zorluklarda çok meseleler ultimatum şeklinde iş çözülmez. Ultimatum seslendirmek için Ukrayna'nın dışarıda çok düşmanları var. Onların ultimatumlarına biz birlikte olayıq da karşı. Aslında buna bu Kravçuk meselesini aytıp geçtiniz. Ben de bu meselege biraz hazırlandım. Çünkü birkaç suallerim var edi. Hakikat bu Ukrayna Yukarı Şurası'nda referandum kanunu kabul edilgeninden sonra o'zining Facebook sayfasında sizin muavininiz Ilmiyaga böyle tenkiti bir post yazgan edi. İşte Kırım meselesi bu işte referendumda ko'tarilabilecek eken ve bugün hakikaten Ukrayna'nın birinci prezidenti Leonid Kravchuk'tan biz bunu eşitemiz. Sanki Kırım ve Donbas meselesini referendumga çıkarmaga gerek. Yani bu nedir sizin düşüncenizge göre? Ne için bu insan böyle şeylerini aytar ki onun böyle sistem politik olganını, siyasetçi olganını düşüneyedik, bilmem, düşüngenini, bilgenini, aksakal dep düşüneyedik. Şimdi ise böyle sözler çıka onun nutkunda ne olar Rifataga nasıl düşünüyorsun? Şimdi burada mümkün edi böyle adam kartlıktan biraz şaşırdı demeye. Ama eğer adam kendi başında olsaydı öyle söyleyip geçerdim. Allah göstermesin bu esli adamlar bana canları ağırmasın. Şimdi biz de yaşta girik. Biz de şimdi 63'ü geçtik. Bazı insanlar böyle şaşmalayabilirler. Ama diyeyim de burada Kravçuk şimdi Ukrayna devlet tarafından Rusya'nın böyle diyalog kurulmasının içinde. Ve Kravçuk bu Minsk'teki görüşmelerde başlık yapar. Ve Kravçuk'un bu sebepten böyle fikri onun şahsi fikri deyip ben böyle geçmem kendim ve diğerlerine de böyle şans vermem. Ve o sebepten ben şimdi bir yarım saat evvelse Ukrayna dilinde Kırım Realiye'de elbette o Kravçuk söylediğine böyle çok keskinden cevabını verdim. Kıskadan söyleyecek olsam böyle inisiyatifleri, böyle fikirleri hiç birisi kabul etmeyişi gerek. Ukrayna toplumu referandumdan kendi toprağını bu işgalciye vermesi hiç olunmaz. Eğer olacak gibi olsa bu devletin geleceği yok. Geleceği değil de aslında bugünleri de yok. Onun için bana göre bunu Ukraynalılar çok yaxşı kendileri de anlayırlar ve bizlerge burada beraberlikte öyle referandumlara yol vermemeye çalışmak gerek. Ama ben bazı şeyleri insanlara anlatmak için biraz belki böyle farklı anlatmaya tırışam.
Ve dedim ki bu bilirsiniz ona oşay ki başkasının toprağını referandum çıkarması aslı mülkün değil de bu böyle bir cinayet gibi. Kırım Yarımada Kırım Tatar milletinin ana yurtu. Bu bizim toprağımız. Ukrayna devletinin ayrılmayacak bir parçası ama bu bizim toprağımız. Bu bizim milletimiz orada peyda oldu ve inşallah asırlarla hayatta bulunacak ve böyle teklif seslendirildiği benim için bu cinayet yapılgan gibi görünüyor ve ben bunu Ukrayna toplumuna anlatmaya tırışacağım. Nasıl düşünüyorsunuz bu Kravchuk'un şahsi böyle fikri mi? Çünkü buna TKG'de bulunganı vakitte onun böyle çok meraklı açılandırgan aytkan gibi böyle saçma fikirleri meydana gele. Buna sizce o özü bularını işlep çıkara mı? Ya da birisinin fikirlerini böyle retranslasyon ya da daha akıllı böyle konsultantları var. Aslı bu referandum ve Kravchuk referandum olayını Kravchuk siyasetçinin bağlayacak olsak o bütün hayatının devamında Kravchuk'a en böyle zayıflık tarafını referandumlar göstermişti. Ben Kravchuk'tan birinci sefer konuşkenim 1990 senesi sentabr aylarındaydı. İşte aynı o vakit bu Kırım'da hazırlanan referandum için konuşmuştuk o vakit. Ve bilirsiniz 91. senesi Kırım'da referandum ötkerilmişti yanvar ayında. Ve o referandumga esaslanıp 1991 sene 12. fevralde Ukrayna parlamentosu o vakit evet Sovyet Birliği de var idi. Ama Kravchuk o Ukrayna Yukarı Şurası'nın reisiydi o vakit. Ve o vakit bu bizler karşı olan ve bizler referandumu boykot etken bu Kırım Cumhuriyeti tiklenmiş idi. Ondan sonra işte bu 91. senesi tiklengen referandumdan tiklengen Kırım Cumhuriyeti 2014. senesi Rusya tarafından işgal olmasına çok büyük böyle bir sebep oldu. Eğer 1991. senesi Kırım Tatar milleti kendi vatanına kayıtmaya başladığını kozoguna alıp da o vakit da bir iki sene sürüp da son Kırım Tatar milli teritoriyal muhtariyetini tikleselerdiler belki de 2014. senedeki belalar başımıza gelmeyecek idi. Bunların hepsinin başında Kravchuk var idi. Şimdi siz soradınız bu saçmalar mı yoksa dışarıdan ya bilmeyeyim içeriden böyle bir ona emir geldi. Benim o kadar anlamaya olmam çünkü bende böyle bilgiler o kadar yoktur ama ne olsa da bu fikir çok yanlış ve bu yanlışlık cinayetten de beter. Cinayet bu teklif. Kravchuk'un fikri ulendi demek mana keçireyik referendum adamlardan sorayık demek Ukrayna vatandaşları öz reylerini bersin, pozitsiyasını aytsın, Ukrayna bir devlet olarak saklansın mı demek işgal etilgen teritoriyalardan. Asla ne gerek böyle sual demek Ukrayna'nın anayasası var anda Ukrayna bir suverenitet devlet olgana hakkında birinci maddede yanlışmasam belgilengen demek endi referendum geçirip para masraf etip gene de böyle bir insanlarını aldatmak için bir şov geçirmeye istedi. Zelenski'nin aprosuna benziyor bu aslında. Olmayacak İşte sualler, neticeleri olmayan sualler. Söylediklerinizi hepsini kabul ettim. Çünkü burada söylediğimiz o kadar çok böyle anlaşılacak şekilde ki ve bunu 10. sınıfta okuyan talebeler de Şevket Bey siz söylediğiniz gibi anlatabilirler. Ama burada Kravchuk'a gelsek bu Komünist Partisi'nin 2. ve 3. sekreteri olarak Ukrayna'da çalışmıştı. O kadar tecrübesi var çünkü Ukrayna Yukarı Şura'nın reisi oldu son, Ukrayna prezidenti oldu, kaç kere milletvekili oldu ve bu adamga böyle bir o kadar aptal fikirlerini söylemesi bana da çok böyle doğru değil de yakın gelmiyor. Çünkü o kadar söylediği böyle hayatta kullanılması mümkün değil ki.
İşte ben Ukraynaca bugün böyle bir interview verdiğim vakit dedim ki geliniz böyle bir bakayıq. Böyle çok balalık ana babasının dedelerinin yaşayan bir evde bir koranta var. Misal için büyük bir koranta. Ve o korandaki bazıları dediler ki bir referandum geçireyik korantamızda da ve onda bir tane odamızı komşuya vereyik. Dedim böyle şeyler olabilir mi aslı? Yok. Çünkü bu odanın sahibi var. Onda ya dede yaşay, ya kartana yaşay, ya babalardan birisi yaşay. Ne sebepten şimdi Kırım Tatarların toprağını birisi referanduma çıkaracak iken. Çıkaracak olsak onu biz kendimiz için çıkarırız. Tek kendimiz için. Başka birisine değil. Bu bizim toprağımız. Rifat ağa, soңғы күнлері көреміз ki президент Зеленский бүлек Қырым hakkında faallешті. Çünkü birkaç gün evvel dedi ki ondan evvel olgan президентлер Kırım meselesinde hiçbir şey yapmadı da o kelip demek mana Ukrayna etrafında koalitsiya toplap Ukrayna etrafında bu Kırım platformasını teşkil etedi, başka devletlerini celp ete. Bugün dey ki şimdi zamanda oldu da bir sitatası demek bile bir fikri var edi ki men o vakit prezident olsam Kırım'a bu yeşil insanlarını kırgızmez edim ve demek Rusya'nın desteği olmaz edi ve Kırım'ı işgal etmezler edi dep dey Zelenski. Demek bu 7 yıl geçken son aman mana 7 yıl olacak fevralının 26'sı 7'sinde. Demek 7 yıl geçken son anda oturup bunda kolay etmağa men olsam yapmaz edim dep sizcesine asıl da ne için faallешti asıl da Kırım meselesini muzakere eter eken? Faallешti bir, ikincisi ise onun aytkanı... Kabahatını taşlay başkalarga demek. Taşlay bir, ikincisi ise onun bu aytkanı işte menden evvel Kırım hakkında hiç kimse hiçbir şey düşünmeyedi. Yani ne biz, ne siz, ne başkaları bir şey yapmadık demek ki Kırım çerçevesinde. Öyle mi anlamak gerek? Şimdi ben de buna biraz seslenmiş edim. Facebook'ta belki bakmıştırsınız bazı gazetelerde diyeyim, bazı internet sitelerde de bunu diğerleri dağıtmış ediler. Aslı elbette şimdi her bir yeni iktidarga gelen yeni kişiler eğer yapacaklarını bilmeseler onların evveldeki olgan hakimiyetini kabayatlayabilirler. Ve bu çok vakit öyle ola. Yeni kişiler gelirler ve en azı yarım sene, bir sene onların o günde çalışkan kişileri kabayatlaylar. Bu çok doğru değil. Çünkü anlaşıldı ki her bir iktidarda olan kişiler toplum beklediğini her vakit becermezler ve her vakit kritika olabilir. Ama şimdi 7 seneden son evveldekileri bir şey yapmadılar Kırım için demesi bu tek evveldeki siyasetçilerin canlarını ağırtmak değil de bu olsa ben bir şey demezdim o kadarlık. Ama birinciden bu bizim partnerlarımızı halkara partnerlarımızı bizge yardım etken diğer ülkelerin, diğer devletlerin liderlerinin canlarını ağırtması. Kırım Tatar Milli Meclisi bu 7 sene devamında en azı yüzlerle ziyaretler yaptı. Onlarla devletlerin başlıklarıyla, milletvekilleriyle konuştuk. Birleşmiş Milletler'de, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nda, Avrupa Konseyi'nde ne yerlerde bu Kırımlık ve Kırım Tatarların durumunu anlattık. Bütün bu Kırım'daki bekledikleri kararları kabul edilmesine sebepçi olduk. Şimdi ne demek? 7 sene devamında birisi çalışmamış iken. Bu doğru, bu tek doğru değil de bu da biraz böyle aptallık. Çünkü sen söyleyebilirsin. Diğerleri az yaptılar. Ben çok yapacağım. Ve ne kadar çok yapsan o kadar sana insanlar dayanırlar. O kadar senden memnun olurlar. Ama da kendin becermediğin vakit diğerleri bir şey yapmadı demesi bu doğru değil. Ve mına bilemiz ki Kırım platforması fevral ayında o'tkazilmek kerak edi. Birinchi demek muddat aytgandilar fevral ayında, so'ng kechirdilar avgustdan 23'üne yanlışmasam.
Уақыт бір президент офисінен біле бір тартышмаларыңыз олған еді, уақыт деген еділерді межилис мұна оғырашсын Қырым платформасынен. Шымды межилисіні бұл Қырым платформасы тешкіл етілмесіне кімлер давет етілежек, белкевде музакирелер азырлық ішлеріне желп етілді ма? Нелер бұл yönelişte şimdilik yapıla желп етілген olsanız? Kırım platformasının etrafında bizler beraberlikte çalışıyoruz. Bu gerçekten de hem milletvekillerimiz çalışıyor, hem Kırım Tatar Milli Meclis azaları çalışıyorlar. Yakında bu çalışmamız da çok genleşecek bana göre. Ama burada başka bir mesele var ve ben burada birisini kabayatlamaz edim. İşte bana fevralde düşündüğümüz, yani fevral yok edim, Mayıs dedi. Mayıs 17'si, 19'u. Şimdi endi Ağustos çıktı. Burada başka bir meseleler var. Burada ortada Rusya. Ve Rusya'nın şimdi bu bütün dünyaya karşı böyle halkara hukuklarını bozup da karşı olganını nasıl toktatılacağını bilmeyler. Ve bu sebepten gerçekten de ben tek Ukrayna'nın rehberlerini burada kabayatlamaz edim. Şimdi biz çağırırız diğer devletlerin başlıklarını. Burada prezidentler de gelirler inşallah. Çeşit hükümetlerin başlıkları da gelir. Ama neticede ne olacak? Şimdi Muzakere etip kaytacaklar ya da yok. İşte burada bu mesele var. Çünkü bakınız bunu bu şimdi konuştuğumuz çok gerçek şeyler. Şimdi birisi bir taraf diğer tarafın meselelerini çözmesine ya da bir komşu diğer komşunun rahatlığına savaş başlamaz. Hiçbir devlet şimdi diğer devletke yardımcı olmak için kendisinin böyle bütün fırsatlarını azlaştırmaz. O sebepten Ukrayna'nın şimdi yapacağı işte birinciden kendisinin bu içerideki bütün bütün meselelerini çözmek için çok akıllı idare etmesi ve ikinciden bütün dünyadaki diğer ülkeleri birleştirmek. Eğer senin evinde meseleler çözülmese komşuları birleştirmesi biraz zor olur. İşte burada bu mesele var. Ama bizim bir yardımcımız var. Siz bilirsiniz bu yardımcının ismi de Putin. Şimdi Putin ne kadar çok böyle dünyaya karşı adımlar yapsa, ne kadar çok kendi toplumunu sıkmak için cinayetler yapsa, o kadar tez dünya uyanır diye biz umut ediyoruz. Başka meselelerden dünya uyanmaya istemeyin. Dünya tek korkudan uyanacak. Dünyanı biz korkutayık demeyiz. Dünya ne vakit sesse bu Rusya'dan ve Putin'den ne kadar diğerlerine böyle bir riskler, ne kadar diğerlerine böyle bir korkular olganını dünya sesse o kadar tez Ukrayna'nın birleşip Rusya'nın bu halkara hukuk sınırlarına kayıtmasına dünya gerekli adımlarını yapabilir. İşte Ukrayna burada birinci sıralarda oluşu gerek. Ama bunu Ukrayna benimce şimdi becermeyin. Çünkü içerideki meselelerin içinde daha çok batmaya başladı. Kendi evinde böyle bir batlık olsa dışarıdaki komşularının sen ne becereceğim? Çok sağ olun Rifat Ağa. Büyük teşekkürler yayınımızga bağlanıp suallarınızga cevap bergeniniz için. Kırım Tatar Milli Meclis Reisi Rifat Çubarov, saygılar arkadaşlar, bizle canlı bağdaydı. Biz seni yazık ki bu bölükni yekunlemek mecburiyetindemiz. Ve yanlışmasam şimdi de kısa bir zaman yayını olacak. Aslında tırışamız böyle kısa zamanlarını olsa da yapmağa. Çünkü Kırım'da çok bir vakıyalar olup geçe her gün vatandaşlarımızga karşı mahkemeler ötkerilir, birevlerini demek anda Rusya teritoriyasına geçirirler, anda mahkemeler vatandaşlarımız Rusya teritoriyasına çıkıp mahkemelerge barıp anda destek göstermek için katnaylar ve bunu hepsini göstermeye tırışamız ama çarelerimiz kalmay bilgenizge göre manayında 2,5 saattan beri müzakere etemiz. Bu meselenin ATR telekanalı kene de böyle devlet tarafından yardım beruf problemasından rast geldi. Devlet kene de nasıl yardımını vermekini endi düşüne nasıl da yardım berek dep
оны белгілеп оламайлар. Белгіленген 50 миллион гривнаны аңлағанымызға көре башқа бір программаға кешіргенлер, атыргенде есе бір тендерлерде иштирак етмеге теклиф етелер. Демек, біле бұл мұшықларға дайын асажақларда мына демек алып олсаң ал деп білен бір шартлар қоялар. Резалет бір сөзінен бұларына сонда böyle adlandırmağa mümkün. Sağlı dostlar, biz bir kaçda qağa sizle sağlıklaşamız. Sonra bu studiyaga qaytıp marafonumuzuna devam edecekmiz. Hatırlı olunuz. Görüşkence. Свідома маніпуляція. Так голова Меджлісу Рефат Чубаров відреагував на заяву першого президента Леоніда Кравчука. Він допустив, що долю окупованих Криму та Донбасу можна вирішити на всеукраїнському референдумі. Мовляв, це болюча тема, на якій грають, зокрема, прокремлівські політики, видаючи себе за патріотів. Тому люди можуть плутатись, каже Кравчук, і можуть вирішити це голосуванням. Водночас він не сумнівається, що люди виступлять за єдину Україну. Але голова Меджлісу наполягає, що не може бути жодних обговорень законного статусу Криму та Донбасу як українських територій. Все голосніше в Україні голоси тих, хто не миттям та катанням хочуть поступитися українськими територіями, тимчасово окупованими Російською Федерацією, на користь країні-агресорові. Щоб заплутати українців, вивертаються в мотиваціях. Мовляв, як народ підтвердить на референдумі, що він за цілісну незалежну Україну з поверненням їй вже окупованих територій, ось тоді держава і розробить спосіб повернення. Особливо бридко чути такі капосні міркування від політиків, які уповноважені державою вести переговори з представниками країни-агресора. Не допустив би появи зелених чоловічків на півострові. Володимир Зеленський розповів, як би він вчинив, якщо був би президентом України в 2014 році. В інтерв'ю програмі «Ексіос», що виходить на платформі HBO, глава держави заявив, що не розуміє, чому немає міжнародного переговорного майданчика по деокупації Криму. І як новий президент не може це так залишити. Тому з'явилася ідея створити Кримську платформу. А якби Зеленський був би президентом в 2014 році, то не дозволив би захопити півострова російським військам. Якби я тоді був президентом, ми б там всі вмерли в Криму, але ми б туди зелених чоловічків не пустили. А якби не пустили туди зелених чоловічків, то Росія не допомагала б сепаратистам і не була б на сході України. Тому формат такий повинен бути, я так вважаю. Росія принципово не бажає звільняти кримських політв'язнів і на всіх закритих перемовинах уникає цієї теми. Про це на щомісячній зустрічі Кримської солідарності заявив народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров. За його словами, немає підтверджень, що країна-окупант вимагає водопостачання до Криму в обмін на бранців або змін до Конституції України. Проте в рамках так званого обміну всіх на всіх Росія говорить лише про заручників на окупованому Донбасі, каже Умєров. Водночас Україна на всіх перемовних майданчиках вимагає звільнення кримсько-татарських бранців. Наши политзаключенные имеют открытую свою общественную, ведут открытую такую общественную правозащитную деятельность, и за их взгляды, как и политические, так и религиозные, они преследуются. Мы это высказываем и своим международным партнерам, которые помогают нам. Мы это высказываем на международных площадках в ООН, в парламентской ассамблее Совета в Европе. Дополнительно работаем сейчас с Организацией исламского сотрудничества.
Окупанти на Східному фронті знову гатили артилерією. Поблизу Водяного, що на Приазов'ї, били з мінометів 120-го калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Свої обстріли ворог коригував за допомогою безпілотника типу «Крило». Втім, апарат вдалося швидко знешкодити засобами радіоелектронної боротьби, а на підступах до Лебединського окупанти били 82-м калібром. Обійшлося без втрат з боку українських захисників. Встигли порушити тишу і сьогодні. Від початку поточної доби 1 лютого було зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Так, поблизу Авдіївки, що в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід», російсько-окупаційні війська відкривали неприцільний обстріл в бік наших позицій з ручного протитанкового та підствольного гранатометів. Про всі факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СКК повідомлено представників ОБСЄ. Бойових втрат серед наших захисників немає. Найнижчий з серпня показник інфікування. 2030 випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Ще 5131 людина одужала, а 61 померла внаслідок хвороби. Найбільше нових пацієнтів на Івано-Франківщині, Миколаївщині, Львівщині, Закарпатті та в Києві. А в Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що вакцинація в Україні почнеться цього місяця. Наша країна увійшла до переліку отримувачів першої хвилі і вже за 2 тижні мають надійти перші 117 тисяч доз препарату від Pfizer-BioNTech. Також погоджені поставки від 2 до майже 4 мільйонів доз вакцини британської AstraZeneca навесні цього року. Крім того, в МОЗі очікують від COVAX збільшення поставок американської вакцини. Із квітня COVAX очікує на збільшення об'ємів вакцин, і ми також висловлюємо зацікавленість у продовженні даного партнерства. Передусім, до 14 лютого передбачається, що Україна буде надавати додатковий запит щодо збільшення кількості вакцин виробництва компанії Pfizer, які заплановано отримати у другому кварталі 2021 року. А в окупованому Криму 257 нових випадків COVID-19. Ще 10 людей померли внаслідок хвороби. Принаймні про це звітує окупаційна влада півострова. Там закликають місцевих жителів колотися неперевіреним російським препаратом «Спутнік», щоб буцімто створити колективний імунітет. Але в окупаційному Роскомнадзорі Криму сподіваються на зниження захворюваності цієї весни. Запаси Сімферопольського водосховища майже повністю виснажилися. Окупаційний глава підприємства «Вода Криму» Володимир Баженов заявив, за 2 місяці зими води в усіх кримських водосховищах не побільшало. За словами Баженова, через малу кількість запасів води її і далі надаватимуть за графіком. Тим часом окупанти оснастили так звану водну інспекцію спеціальним обладнанням, яке допомагає знаходити врізки, водоводи і каналізацію. Баженов пригрозив жителям Криму великими штрафами за незаконне підключення, а 2 підприємства вже покарали. За несанкціоновану врізку до водоводу одному об'єкту нарахований штраф розміром близько 4 мільйонів рублів, другому за врізку до каналізації – 40,5 мільйонів рублів. Сьогодні у Києві відбулося спецпогашення конверту до 50-ї роковини з дня загибелі Ахмедхан Султана. Це вже друге погашення спеціальним поштовим штемпелем конверту, який минулого року випустила Укрпошта до 100-річчя від дня народження льотчика Аса. Першого разу над проєктом вшанування національного героя кримських татар працювали Український культурний фонд, Меджліс кримсько-татарського народу та Укрпошта. Тоді гасили прямокутним штемпелем, на якому був зображений літак та роки життя льотчика. Цього разу на круглому штемпелі зображений сам льотчик на фоні Кримських гір та літака. Збоку написані 3 слова 2 мовами – кримсько-татарською та українською. «Мілет», «Ватан», «Херем» – народ, батьківщина, Крим. Національний герой кримсько-татарського народу, удвічі герой Радянського Союзу, успішно здійснив 603 бойових вильоти, особисто збив 30 літаків противника різних типів та 19 літаків ворога в групових боях. Ахмедхан був єдиним радянським льотчиком, який освоїв близько 100 типів літальних апаратів. Його наліт склав 4237 годин. Він загинув разом з екіпажем 1 лютого 1971 року при виконанні випробувального польоту.
Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая бути в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдер Муждабаев. У нас сегодня день сурка, год сурка. И какая-то, как у нас один наш коллега пошутил, жизнь сурка. Потому что уже третий раз, не считая, по-моему, мы даже не берем никакую историю до 2015 года, когда канал АТР возобновил вещание в Киеве. Вот с 2015 года уже третий марафон «Сейф АТР», когда, но никогда не было такой ситуации, как сейчас, когда нам прямым текстом сказали, я просто не все зрители обязаны смотреть сначала, наш марафон, он непрерывно идет, что сказали, что да, деньги на АТР, на государственную поддержку крымско-татарского телеканала в изгнании есть, но мы их вам не дадим, потому что вы должны пройти конкурс, с кем-то посоревноваться за эти деньги, то есть это не ваши деньги, а кому достанутся. Ну так, крымские татары будут стоять там в очереди, там, не знаю, за кем, правда, и перед кем, и кто еще будет про репрессии в Крыму делать телевидение тут, и чьи еще корреспонденты будут сидеть по 14 лет за работу на канал АТР, как Сервер Мустафаев. Не знаю, есть ли такие желающие, такие телекомпании, которые захотят заниматься той работой, которую делаем мы, но фейки можно любые насоздавать. Вот. Какие-то конкурсы, значит, мы будем участвовать, но это еще не все. Эти конкурсы неизвестно о чем. И где-то через полгода правительство то ли решит, то ли не решит. Министерство по делам вот это временно оккупированных территорий, как оно называется, туда эти деньги передали. Наши, всегда были наши, каждый год были наши. Вот. А теперь они не наши. И теперь только через полгода в правительстве решат, а можно ли и вообще, в принципе, зачем нужно ли это проводить, да? Может быть, эти вот деньги несчастные, которые для телеканала АТР, это самый минимум с вещанием через спутники, ну просто вообще телевидение это очень дорого на самом деле, да, другого способа, кроме как спутники, нет в Крыму. Это очень дорого на самом деле, но это деньги не мне. Я себя в состоянии прокормить. Дело в людях, которые сидят у телевизоров в Крыму. Вот так вот. И это все с девочкой так, с улыбочкой. Привет, ребята. Счастливо оставаться. Как помните, это денег нет, но вы держитесь. Один лидер одной враждебной нам страны. Вот примерно так это выглядит. Я не знаю, о чем они там между собой говорят, наши члены правительства, сотрудники офиса администрации президента, офиса президента, говорят ли они вообще об этом. Но я, как человек, который крымский татарин, я это вижу так. Вот поэтому у нас марафон «Сейф АТР», поэтому мы просим вас о финансовой поддержке на время, пока у нас вообще ничего нет. Ну а там будем, ну я не знаю, мы что-нибудь придумаем, будем думать что-то. Вот. И в конце концов есть мировое сообщество. Ну, я все-таки надеюсь, что где-то там щелкнет у них, у наших чиновников в каком-нибудь месте, они поймут, что так, вспомнят, что Крым оккупирован, что это крымско-татарский телеканал в изгнании, у которого нет никаких средств существования. Вот. И что там случится. Но я знаю, у нас на связи, да, гость? Да, у нас на связи Роман Бессмертный, екс-представник України в трьохсторонній контактній групі в Мінську, український політичний діятель. Пане Романе, вітаємо вас. Доброго вечера. Пане Романе, ну вот мы с Айдером Муждабаевым сегодня в студии говорим о том, что в очередной раз украинское руководство сегодня чуть ли не лишает телеканала АТР финансирования. В прошлом году в это же время мы говорили с вами об этом. Вот прям такое дежавю сегодня. Как вы думаете, почему из года в год происходит одно и то же? Ну, річ ця абсолютно закономірна і банкова, вона з ідіотською наполегливістю, вона намагається приручати канал. Бо в нас же ситуація така, як тільки люди дозволяють собі об'єктивно оцінювати ситуацію, значить вони не угодні. І перше, що відбувається, це перекриттям каналу. Тим би хотілося сказати, ну, зверніть ви увагу на ті, хто не просто паскудять, на ті, які ворожу інформацію несуть, вони не хочуть їх помічати. Ні Національна рада, ні Служба безпеки. А кримським татарам треба напакости. Причому прекрасно розуміють, що це єдиний канал зв'язку із кримськими татарами. Єдиний канал, який дає можливість об'єктивно тим, хто знаходиться в Криму, отримати якусь інформацію,
отримати фідбек, якийсь тримати зв'язок з людьми. Ні, треба обов'язково паскудство це чинити. І знаєте, я коли знову ця ситуація виникла, аналізую її, легше було б, якби сказали так, що асигнування є, коштів немає. Але по моїй інформації і асигнування є, і кошти є, але от канал не угодний. Звідси одразу йде команда перекрити кисень, не давати фінансування. І тут уже даруйте, або ми всі разом об'єднаємося і просто будемо тиснути, і тоді, так як в минулому році, вони прокинуться. І тут я просто бажаю вам терпіння тим, хто працює на каналі, а людей підтримати вас і з точки зору об'єднання і тиску на владу, і з точки зору допомоги. Тоді можна якось зарадити цій ситуації. Але причина, з моєї точки зору, одна. Це контент, зміст каналу. І їм не подобається і все. А хто за цим стоїть? Так, з моєї точки зору, тут одна тільки людина, яка стоїть, це керівник офісу. Бо видно ж прекрасно, звідки намагаються керувати цим медіапростором з офісу президента. Тому звідти... Романе, ви вважаєте, що це ми ж не знаємо, інформацію не володіємо, тому я не можу там назвати конкретне прізвище, але на вашу думку, всіма процесами політичними такими, а це політична справа, насправді підтримка АТР – це політичне рішення, це не конкурсне, там, не якесь там економічне, це політичне рішення. Потрібно чи ні? Потрібне кримсько-татарське телебачення чи ні? І ви думаєте, що це на рівні пана Єрмака? І додаткове питання, ось ви сказали, що контент не подобається. Тобто, а в чому проблема? Що чи ми втручаємося в якісь там політичні сварки, чи ми тут розводимо якусь там зраду чи перемогу, чи ми когось там компромат збираємо на когось? Ні, ми ж кажемо про Крим. Ми кажемо, показуємо те, що відбувається, жахливі події в окупованому Криму. Ми не втручаємось там, ви ж розумієте, про що я, да? Ми не є інструментом впливу якоїсь там політичної сили. Зверни увагу на один такий момент. Це ж не випадково відбувається після зустрічі політичних радників глав держав нормандського формату. Це ж абсолютно ясно, що там між Козаком і Єрмаком відбулася розмова. Путіну, Козаку, це ж будь-яка розмова по Криму – це поперек гору. І не випадково ця рефлексія виправдовування в інтерв'ю самого Зеленського і так далі. Звідти вітер. Бо для них, для Москви я маю насамперед, це АТР – це просто кістка у горлі і хоч ти гвалт кричи. І звідси, щоб будь-яке слово, яке звучить з каналу, яке чують в Криму, особливо яке чують татари, це для Кремля, це війна, це страх, це кошмар і так далі. Я не сумніваюся, що питання це там між Козаком і Єрмаком проговорювалося. Тепер питання, а хто в Україні може команди тоді віддавати? Заступник керівника офісу? Перестань, хто їх коли-небудь слухав. Керівник департаменту – ні. Такі політичні рішення, причому їх благословляє президент. Їх виносить тільки одна людина. Це керівник офісу. Згадайте, один підписував листи припинити фінансування. Пам'ятаєте, на початку каденції Зеленського? Державним бюджетом, законом передбачено було фінансування, він листом зупинив дотації місцевим бюджетом. Опалилися. Тепер це робиться по телефону. Давати, не давати і так далі. Але я глибоко переконаний, ці команди не можуть йти ні з парламенту, ні від прем'єра. Ці команди йдуть з офісу, тому що це ключовий політичний офіс. І оце, читаєш це останнє інтерв'ю Зеленського, це безкінечна рефлексія. То на Дубинського, де двинули в штангу, то на Крим, де двинули точно так у штангу. І, ви розумієте, коли людина каже, що ми там закрили померли, і тут же бачить в очах Путіна, і тут же каже, що я боюся про це говорити, тому що придивитися на це така little blue філософія така, що от тут мені трошки не подобається Путін, там трошки не подобається Трамп і так далі. А от кримських татар, тому що Козак там нив видно на зустрічі радників, політичних радників, треба задовольнити. Тому й перекрили кисень.
Тобто ви думаєте, Романе, ви думаєте, що так? Ну просто чому мені цікава саме ваша думка? Через те, що ви, якби практикуючий політик. Тобто ви ж нещодавно були, не так давно ви були в контактній групі, так? Тобто ви приблизно знаєте, як ці розмови можуть відбуватися. Тобто насправді так це може виглядати, що припустимо, що Козак, як довірена людина Путіна, каже, припустимо, пану Єрмаку, як співрозмовнику, каже, ви знаєте, там ми можемо далі рухатися, в чомусь там, да? В обміні там в чомусь ще, але є проблема. Яка проблема? Припустимо, перепитує Єрмак. Проблема – це кримсько-татарське телебачення АТР, яке нам дуже не подобається, яке заважає нам проводити свою пропаганду, свою політику в Криму і щодо Криму назовні. Да? І таке питання може пролунати. Причому воно лунає за рамками формального процесу, де не можна зафіксувати, де обговорюється в кулуарах. Ну і це баш на баш, там щось розміняли на щось. Може навіть, ви правильно говорите, просування далі по якомусь треку, там, чи просто зустрічі і так далі. Але воно не випадково так швидко настало після цієї зустрічі політичних радників глав держав Нормандського. То есть, смотрите, я вам просто расскажу сейчас, Гульсумчик, извините, пожалуйста. Мы же думали, что все нормально, потому что когда утвердили бюджет, там есть эти деньги, эти 50 миллионов гривен на поддержку Красноярского канала АТР. Они всегда, не будем в эту историю вдаваться. Это, кажется, огромная сумма. На самом деле для бюджета это практически ничто, для телеканала это минимум минимума. Да, плюс наши там долги за спутниковое вещание и за офис, который мы вынуждены тут снимать, и все такое прочее. Да? Вот. И мы считали, что все нормально, что как бы эта власть наша, она нас поняла, да, это новая власть, но там еще правительство сменилось. Они как-то нас поняли, что все-таки крымский татар надо поддерживать, все нормально. И тут мы задним числом узнаем, что 21 декабря эти деньги, которые предназначены были на телеканал АТР, и все как бы кивали и говорили, что все нормально, как и в прошлом году все будет, они переброшены на другую статью расходов. Об этом подробно Ленур Ислямов расскажет после 20:00 со мной вот в прямом эфире здесь. Я уже буду к нему вопросы обращать. Но смысл такой. А теперь говорят, знаете, мы вдруг задним числом, нет, денег нет. То есть они есть, эти деньги, но мы им их не дадим. То есть это абсолютно раз тебе опять такое, это как в какой-нибудь игре компьютерной, да, когда у тебя открывается дверь, а потом раз так, пам, заглушка. Ах, попался, давай, думай, что еще, да. То есть это, для нас это был такой, певний шок, да? Ми думали, що все зрозуміло вже владі, що люди там такі, там Резніков, він же не з Луни звалился, да? Там не другие люди, которые, министр территории, вице-премьер, там еще какие-то люди, что они, в принципе, понимают, что крымских татар надо поддерживать, да, были какие-то проблемы, какие-то нестыковки, но все, дотации выделены, все нормально. И тут нам говорят, нет, чуваки, будем конкурс через полгода, а может и не будем проводить, а условий еще нет, а будете с кем-то соревноваться. Чтобы понятно было, мы ни с кем соревноваться не будем, потому что у нас народ один, и мы в соревнованиях в гетто мы не участвуем. Да? Но вот просто то, что вы говорите, это ложится в общем. Оці пояснення, вони абсолютно ні до чого. Насправді, якщо є асигнування, прийнято державний бюджет, далі йде план фінансування. І кошти ці знаходяться в плані фінансування. А все, що зараз говорять, це лише спроба пояснити політичне рішення, суть якого витікає насамперед з ініціатив Кремля. Я в цьому не сумніваюся. Мрак, звісно. Якщо правда, що ви говорите, це мрак просто. Так як ті кошти були зазначені, вони знаходяться в захищеній частині, вони не могли зникнути будь-куди. Якщо асигнування є, кошти є, то не може не фінансуватися. А це означає, що десь існує політична воля, де йде просто пряма вказівка, зупинити і все. И ця політична воля выходит только звідти. Ну скажите, а как вы думаете, вот как это коррелируется с некоторыми заявлениями президента Зеленский, который на прошлой неделе сказал, что вот до него никто Крымом не занимался, вот сейчас он пришел и вдруг все начали заниматься Крымом, вот он создает, там инициирует крымскую платформу по деоккупации полуострова, Резников, Министерство Резникова разрабатывает там концепцию по сохранению, развитию и популяризации крымско-татарского
русского языка, да, и так далее. Там стратегию какую-то по деоккупации Крыма нам обещают показать уже, ну, как год минимум при каденции Зеленского, а до этого уже 6 лет мы не Кстати, видим никогда. Это уже стратегию. 8-й год, наверное, скоро будет уже. Да, уже 7-й год никакой стратегии мы не видим. И тут, да, вот так Зеленский говорит, что при нем, если в 2014 году он был при власти, он бы вернул Крым и так далее, а сейчас перекрывает фактически голос Крыма. Вот как это коррелируется все? Все це корелюється як в кіно. Розумієте, ми маємо справу з людьми кіношними. І для них одне говорити на телебаченні, друге підписувати, третє робити – це абсолютно життєва ситуація. Вони в цьому жили і жили. А мене дивує тільки те, що люди, які знаходяться поруч з ним, навіть поінформовані. Ну, по-перше, ви знаєте моє відношення до Кримської платформи. Я його висловлював. Так. Але рішення про це було прийнято ще в 2017 році. Воно вже мохом поросло, те рішення. І я розумію чудово, чого його попередники не робили, тому що, ну, власне, я думаю, що ті аргументи, які я висловлював, вони достатні. Але Бог з ним. Почали, є якась надія, це треба робити. Але тут же важливо що? Тут важливо жити в кіно. Розказувати, що оцього не робив, оцього не робив. От такі, ми святі, ми це чинимо. Але при цьому будуть перекривати кисень. Будуть робити те, про що домовляються. Зверніть увагу. 2 зустрічі відбулося цих політичних радників. І що ми знаємо? Ми живемо в догадці. І на поверхні що? Відновлення енергопостачання з Росії, припинення фінансування АТР. І мені хтось хоче сказати, що про ці речі не говорили там під час зустрічі політичних радників. Ну звідки воно могло взятися все це? Такі ж речі не робляться за декілька годин, секунд і так далі. Це все продумані моменти. І потім на поверхні ми маємо виправдання в інтерв'ю. Спроба пригладити всю цю нечисть, яка робиться під килимом. А це підкиливність, це візантійщина для тих кіношних людей – це абсолютно звичайна річ. Но особо добавить нечего. Дуже дякуємо вам, пане Романе. Спасибо вам большое, что подключились к нам в эфир и поддержали телеканал. Дякую за підтримку вам. Роман Бессмертный, украинский политический деятель, экс-представник Украины в трехсторонней контактной группе в Минске. У нас до конца часа есть еще какие-то Да, это у нас еще остается буквально 8 минут. Мы попробуем сейчас подключить к нашему эфиру волонтера, ветерана АТО Мирослава Гая. И даже вот мне подсказывают наши редактора, что к нам должен подключиться народный депутат из фракции «Слуга народа» Виталий Безгин. Угу. Он есть у нас? Угу. Устанавливаем связь, как мне подсказывают. Но если наши что, редактора. мы будем подстраиваться под эфир, под гостей. Сегодня такой эфир, вы понимаете, это необычный. Можем чуть позже, чуть раньше что-то начать, потому что и сегодня, и завтра, и послезавтра, и до тех пор, пока как бы мы будем бороться, а мы не будем сдаваться, и мы совершенно не собираемся отступать и предавать наш народ, для которого АТР это отдушина. И в этом наш народ может не сомневаться, что мы вот какими угодно костьми ляжем, но мы не допустим того, чтобы вам выключили телевидение. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Там вы можете смотреть эфир телеканала АТР как в онлайн-режиме, так и вы можете смотреть все наши программы в записи. Ставьте лайки, для нас это действительно очень важно, ведь чем больше людей подпишется на нас и поставят лайки, мы будем все выше и выше в информационной верстке. К нам подключается Виталий Безгин, народный депутат Украины, фракции «Слуга народу». Пане Виталию, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Пане Виталию, ну, вам, наверное, вы в курсе ситуации. Сегодня телеканал «Алло». Слышите? Да, я вас чую. Да. Я вас чую. Как вам известно, телеканал АТР, как и в прошлом году, вот снова столкнулся с финансовыми проблемами. По сути, сегодня руководство Украины снова пытается перекрыть голос Крыма. Что скажете, что думаете, почему так происходит? Дивіться, дійсно, від власне членів вашої команди сьогодні в день дізнався про всю інформацію. Не знаю деталей з точки зору, чи є там якісь процедурні тонкощі, які впливають на процес, але можу сказати свою позицію як людина, яка все одно представляє парламентську більшість, що, звісно, ситуація є неприпустимою по відношенню до
власне єдиного кримського каналу, який активно адвокує його проукраїнську позицію. Я думаю, що зараз безпосередньо всі проукраїнські сили мають єднатися, щоб не припустити, щоб було якесь там блокування чи щось вплинуло безпосередньо на фінансування і на мовлення, тому що, звісно, що АТР дуже важливий для реінтеграції і взагалі підтримки якогось зв'язку з проукраїнською спільнотою на теренах тимчасово окупованого півострова. Виталий, я с вами, меня Айдер Муждабаев зовут, я с вами лично не знаком, но я много про вас слышал. Я знаю, что многих людей я знаю из фракции «Слуга народа» в том числе. То есть, когда там говорят, что там вот «Слуги народа», они там все предатели там, и так далее, и пророссийские, это неправда. Потому что есть такие, как Виталий, есть такие, как Лиза Ясько, есть еще много-много людей, просто боюсь кого-то сейчас упустить, не сказать, да, вот, которые на самом деле и проукраинские, и прокрымские, и так далее. Мне бы хотелось лично вас попросить, ну, ситуация такая, что, короче, если без деталей, то, на наш взгляд, принято политическое решение на уровне правительства. Какие там рычаги, не знаю. Наши деньги, которые заложены в бюджете, которые есть на счетах Министерства временно оккупированных территорий, да, они просто сказали, что через полгода мы, возможно, эти деньги пустим по конкурсу, и вы, возможно, будете оказывать какие-то услуги там власти, там, может, ролик какие-то снимать, потому что что-то, но это не факт, не очевидно, что через полгода там будут конкурсы. Правил нет, критериев нет, кто будет участвовать, не знаю. То есть, постойте, подождите полгода. Как будет полгода телевидение работать без денег? Я прошу прощения, да? Тем более с нашими долгами, завещания спутниковые и так далее, на Крым и все такое прочее. То есть, это фактически нам сказали. Значит, в очередь сукины дети, и непонятно, когда подходить. Я прошу вот вас лично, Виталий, поговорите, пожалуйста, сегодня, завтра в сессионном зале с людьми, имеющими проукраинскую позицию в «Слуге народа». Пожалуйста, наведите как-то резкость этим людям. Я понимаю, что в правительстве хорошо сидеть, что они далеко глядят, но правительство есть свойство меняться, у правительства есть свойство и так далее. Но стратегия Украины не должна меняться, что касается Крыма и поддержки крымстарского телеканала. Мы тут не по конкурсу, мы тут вынужденно. Мы всегда были успешным и прибыльным каналом. Нам ничего не было надо в Крыму до оккупации. Нас лишили всего. И это просто простой ответ на вопрос. Мы вам нужны? Вы хотите на крымской платформе, чтобы был мост в Крым информационный? Или это все имитация тогда? Вот прошу прощения просто, да, за такой спич. Я вот рассчитываю на таких людей, как вы, что вы сами спросите, как парламентское большинство, с членов правительства, которые вы же утверждали. Дякую, пане Айдере. На уряд дійсно затверджували ми, дійсно це точно впливає безпосередньо на нас. Я думаю, що ми зробимо наступним чином. У нас нещодавно якраз, до речі, створена МФО, яке стосується кримської платформи, дати ми і Рустем Умеров з «Голосу співголова», і Ліза Ясько. Я думаю, що це буде прекрасний кейс спільний, який ми можемо реалізувати. Завтра якраз прилечу в Київ і думаю, що ми спільно якраз під час засідання ухвалимо дорожню карту, як ми будемо рухатися, звертатись до уряду, щоб не пропустити цієї ситуації, звісно. Но мы хотим, и мы являемся частью той дорожной карты, причем частью, которую не подделаешь. Мы настоящий крымский канал. Мы канал крымских татар, который больше всех показывал оккупацию, показывал все преступления, фейковый референдум и так далее. То есть мы — это такая ценность вообще для Украины, как таран просто, да, не только медийный. Наши видео используются в судах против России. То есть как можно говорить таким людям, как вообще в нашем, не мне, Бог со мной, тут может сидеть любой человек, да, но у экранов там сидят наши люди. И как можно им рассказывать про повернение Крыма и одной рукой, а другой рукой говорит, у вас тут будет черный экран. И мы знаем, что АТР говорит о Крыме круглые сутки, а каналы не говорят об этом ничего, да? И вот это на самом деле страшная история. Я просчитываю на ваш либо совместный депутатский запрос, либо совместное заявление. Но просто так нельзя и все. Не надо, они будут сейчас отговариваться, там какие-нибудь процедуры. Мы были уверены, что все нормально. И что дадут, как в прошлом году, как положено. Но нам каждый раз ставят новые препятствия. Каждый раз выкидывают какие-то новые условия для нас. А сейчас просто отодвигают на полгода и говорят, ну потом через полгода посмотрим. Типа, знаете как вот, Виталий, либо падишах умрет, либо осел умрет, да, либо Хаджа Насреддин умрет, да? Вот что-то такое. Нет, мы умирать не собираемся. Я прошу вас это довести до сведения опять членов правительства, которые утверждала Верховная Рада Украины, в том числе и вы, как народные избранники из разных фракций, в том числе из фракции «Слуга народа», в которой, я повторяю, полно людей в партии Зеленского, которые понимают, о чем идет речь, и которые никакие не предатели, и которые совершенно трезвые люди. Вот среди них наш сегодняшний собеседник. Спасибо вам. Дякую. Дякуємо дуже, пане Виталию. Виталий Безгин был с нами на прямой связи. А нардепа, кстати, Дубинского исключили с фракции «Слуга народа». Эта новость появилась. Это я называю, да, вы просто молодцы, конечно. Значит, лучше поздно, чем никого.
Вот. Во-вторых, я не называю фамилию этого человека, потому что для меня это человек Д. Просто человек Д. Ну, понимаете, Д. Человек Д, который решил, что он может в компании каких-то таких, еще одного человека Д, кстати говоря, да, и других отморозков, решить Америку, значит, вот он как-то обмануть Соединенные Штаты и немножко повлиять на выборы в Соединенных Штатах. Так бывает, когда ты в детстве, ну, допустим, на мусорный бак во дворе бежишь и ударяешься. Раньше мусорный бак, сейчас пластиковый, да, сейчас такое вряд ли возможно. Но когда депутат Д был, в детство было, да, баки были... Ты не помнишь этого, Гульсум, железные. И вот если бы о них ударились, вот чувствуешь, что они прям с двух сторон. И кто там еще был? Они вот этот бак ударились. И тут им пришла в голову мысль, что они могут обмануть Соединенные Штаты. Изменить конституционный строй, повлиять на выборы. А тут Америка такая обернулась. Говорит, что это за микробы здесь? Что это кто такие? Это вот эта живность, вот эта амебная, она решила у нас тут Конгресс поменять выборы, да? У нас повлиять, да? А что-то по заказу русских они решили, да? И что вот это ну, в интеллектуальном смысле, вот это переплетенные извилины в хаотическом порядке. Но ничего, есть утюг. Волшебное средство 90-х в политическом переносном смысле. Утюг. Берешь утюг и отглаживаешь вот эти мозги. Утюг называется Минфин Соединенных Штатов. И ЦРУ, там еще прекрасные заведения. Есть такой отель где-то под Вашингтоном, называется Федеральная тюрьма. Вот такое заведение. Там, кстати, ну, там, если наших, значит, всех туда начать перевозить, там может быть проблемы с местами уже, да. Но мне кажется, что компания будет хорошая, крепкие, накачанные в татуировках, темнокожие, белые накачанные парни. Они все ждут вот этот контингент со двора, который ударился об мусорный бак, чтобы просто спросить: Are you crazy, чувак? Ты что, решил, что ты Америку можешь вот так вот нагнуть, да? И ты такой к нам тут красивый приехал? Но мне кажется, они будут там, знаете, на положении, вот эти люди, а все они будут сидеть однозначно, они на положении там будут таких дурачков. То есть таких, мне кажется, в тюрьме даже не трогают. И это даже как-то вот уровень какой-то вообще потусторонний. То есть где-то какое-то там привидение витает над третьей шконкой. То есть вот так тень какая-то там внебрачного сына отца Гамлета. Все, понимаете, мозга нет. Но я просто рад, что фракция «Слуга народу» очистилась, но немножко в шее вычесала с себя, там не все. Там, кстати, не проголосовало 190, Лиза Ясько написала, 192, что ли, человека? А сколько там во фракции-то у них? Больше, да? 246. 246. Значит, отнимаем, редакторы, быстро, у меня с математикой с 8 класса проблемы. 246 минус 192, это сколько у нас будет? 246 минус 192, это сколько будет? 46 плюс 8. 48, да. 48 идиотов, значит, не проголосовали. Угу. Значит, исключить. Да, нет, то есть они за то, чтобы продолжить вот с овшами, вот этими вот пророссийскими гнидами, идти дальше, значит, навстречу Байдену. То есть, представьте, 48... 19 воздержались, 29 против. Ну, 19 удержались, ладно. Это так более-менее, так сказать. Ну, мало ли кто-то приболел, у кого-то там последствия коронавируса забыл, где дверь в сессионный зал, бывает, в туалете задержался. Всякое бывает в парламентах мира, мы знаем, так сказать, да. Но вот эти 28, вот этих, да, безумствовать не бросим, вот они, значит, эти фамилии сдали в Госдеп. Значит, чуваки, повязанные с этим чуваком. Уважаемые Минфин США, обратите внимание, у этих людей наверняка есть какие-нибудь там сараюшки где-то. Мне кажется, у них лишние деньги, лишние визы. Очевидно, лишние визы. Вот американские точно лишние. Как-то они раз в паспортах и тают. Как-то вот врага Америки, русского агента поддержали. Как-то должно что-то у них в этой жизни измениться к лучшему. Ну, к лучшему для этой жизни, в принципе. Да. Я извиняюсь. Просто очень смешно. Я как про это ДД вспоминаю. Мы просто вынуждены, к сожалению, попрощаться. Но буквально через несколько минут продолжится марафон «Сейф АТР». И в студии будет вице-президент Всемирного конгресса крымских татар и генеральный директор телеканала АТР Ленур Ислямов с Айдером Муждабаевым. Не пропустите. Корж Кенч. Да-да, интересно будет.
Свідома маніпуляція. Так голова Меджлісу Рефат Чубаров відреагував на заяву першого президента Леоніда Кравчука. Він допустив, що долю окупованих Криму та Донбасу можна вирішити на всеукраїнському референдумі. Мовляв, це болюча тема, на якій грають, зокрема, прокремлівські політики, видаючи себе за патріотів. Тому люди можуть плутатись, каже Кравчук, і можуть вирішити це голосуванням. Водночас він не сумнівається, що люди виступлять за єдину Україну. Але голова Меджлісу наполягає, що не може бути жодних обговорень законного статусу Криму та Донбасу як українських територій. Все голосніше в Україні голоси тих, хто не миттям та катанням хочуть поступитися українськими територіями, тимчасово окупованими Російською Федерацією, на користь країні-агресорові. Щоб заплутати українців, вивертаються в мотиваціях. Мовляв, як народ підтвердить на референдумі, що він за цілісну незалежну Україну з поверненням їй вже окупованих територій, ось тоді держава і розробить спосіб повернення. Особливо бридко чути такі капосні міркування від політиків, які уповноважені державою вести переговори з представниками країни-агресора. Не допустив би появи зелених чоловічків на півострові. Володимир Зеленський розповів, як би він вчинив, якщо був би президентом України в 2014 році. В інтерв'ю програмі «Ексіос», що виходить на платформі HBO, глава держави заявив, що не розуміє, чому немає міжнародного переговорного майданчика по деокупації Криму. І як новий президент не може це так залишити. Тому з'явилася ідея створити Кримську платформу. А якби Зеленський був би президентом в 2014 році, то не дозволив би захопити півострова російським військам. Якби я тоді був президентом, ми б там всі вмерли в Криму, але ми б туди зелених чоловічків не пустили. А якби не пустили туди зелених чоловічків, то Росія не допомагала б сепаратистам і не була б на сході України. Тому формат такий повинен бути, я так вважаю. Росія принципово не бажає звільняти кримських політв'язнів і на всіх закритих перемовинах уникає цієї теми. Про це на щомісячній зустрічі Кримської солідарності заявив народний депутат з фракції «Голос» Рустем Умєров. За його словами, немає підтверджень, що країна-окупант вимагає водопостачання до Криму в обмін на бранців або змін до Конституції України. Проте в рамках так званого обміну всіх на всіх Росія говорить лише про заручників на окупованому Донбасі, каже Умєров. Водночас Україна на всіх перемовних майданчиках вимагає звільнення кримсько-татарських бранців. Наши политзаключенные имеют открытую свою общественную, ведут открытую такую общественную правозащитную деятельность, и за их взгляды, как и политические, так и религиозные, они преследуются. Мы это высказываем и своим международным партнерам, которые помогают нам. Мы это высказываем на международных площадках в ООН, в парламентской ассамблее Совета в Европе. Дополнительно работаем сейчас с Организацией исламского сотрудничества. Друга хвиля тік-ток-протестів у понад сотні міст Росії. Серед вимог мітингарів традиційно ні слова про припинення війни та окупації українських територій. Просили тільки звільнити з-під варти тамтешнього політика Олексія Навального, якого запроторили до буцегарні через буцімто порушення правил умовного засудження. На заваду масовим зборам в Москві закривали 7 станцій метро, змінювали рух громадського транспорту та навіть забороняли роботу ресторанів. Силовики гамселили протестувальників кийками і били електрошокерами. У відповідь іноді отримували сніжками. Впродовж неділі ОМОНівці затримали більше 7 тисяч мітингарів, серед яких і прес-секретарка Навального Кіра Ярмиш. Окупанти на Східному фронті знову гатили артилерією. Поблизу Водяного, що на Приазов'ї, били з мінометів 120-го калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Свої обстріли ворог коригував за допомогою безпілотника типу «Крило». Втім, апарат вдалося швидко знешкодити засобами радіоелектронної боротьби, а на підступах до Лебединського окупанти били 82-м калібром. Обійшлося без втрат з боку українських захисників. Встигли порушити тишу і сьогодні.
Від початку поточної доби 1 лютого було зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Так, поблизу Авдіївки, що в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід», російсько-окупаційні війська відкривали неприцільний обстріл в бік наших позицій з ручного протитанкового та підствольного гранатометів. Про всі факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СКК повідомлено представників ОБСЄ. Бойових втрат серед наших захисників немає. Найнижчий з серпня показник інфікування. 2030 випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Ще 5131 людина одужала, а 61 померла внаслідок хвороби. Найбільше нових пацієнтів на Івано-Франківщині, Миколаївщині, Львівщині, Закарпатті та в Києві. А в Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що вакцинація в Україні почнеться цього місяця. Наша країна увійшла до переліку отримувачів першої хвилі і вже за 2 тижні мають надійти перші 117 тисяч доз препарату від Pfizer-BioNTech. Також погоджені поставки від 2 до майже 4 мільйонів доз вакцини британської AstraZeneca навесні цього року. Крім того, в МОЗі очікують від COVAX збільшення поставок американської вакцини. Із квітня COVAX очікує на збільшення об'ємів вакцин, і ми також висловлюємо зацікавленість у продовженні даного партнерства. Передусім, до 14 лютого передбачається, що Україна буде надавати додатковий запит щодо збільшення кількості вакцин виробництва компанії Pfizer, які заплановано отримати у другому кварталі 2021 року. А в окупованому Криму 257 нових випадків COVID-19. Ще 10 людей померли внаслідок хвороби. Принаймні про це звітує окупаційна влада півострова. Там закликають місцевих жителів колотися неперевіреним російським препаратом «Спутнік», щоб буцімто створити колективний імунітет. Але в окупаційному Роскомнадзорі Криму сподіваються на зниження захворюваності цієї весни. Запаси Сімферопольського водосховища майже повністю виснажилися. Окупаційний глава підприємства «Вода Криму» Володимир Баженов заявив, за 2 місяці зими води в усіх кримських водосховищах не побільшало. За словами Баженова, через малу кількість запасів води її і далі надаватимуть за графіком. Тим часом окупанти оснастили так звану водну інспекцію спеціальним обладнанням, яке допомагає знаходити врізки, водоводи і каналізацію. Баженов пригрозив жителям Криму великими штрафами за незаконне підключення, а 2 підприємства вже покарали. За несанкціоновану врізку до водоводу одному об'єкту нарахований штраф розміром близько 4 мільйонів рублів, другому за врізку до каналізації – 40,5 мільйонів рублів. Сьогодні у Києві відбулося спецпогашення конверту до 50-ї роковини з дня загибелі Амедхан Султана. Це вже друге погашення спеціальним поштовим штемпелем конверту, який минулого року випустила Укрпошта до 100-річчя від дня народження льотчика Аса. Першого разу над проєктом вшанування національного героя кримських татар працювали Український культурний фонд, Меджліс кримсько-татарського народу та Укрпошта. Тоді гасили прямокутним штемпелем, на якому був зображений літак та роки життя льотчика. Цього разу на круглому штемпелі зображений сам льотчик на фоні кримських гір та літака. Збоку написані 3 слова 2 мовами – кримсько-татарською та українською. Мілет, Ватан, Херем – народ, батьківщина, Крим. Національний герой кримсько-татарського народу, удвічі герой Радянського Союзу, успішно здійснив 603 бойових вильоти, особисто збив 30 літаків противника різних типів та 19 літаків ворога в групових боях. Амедхан був єдиним радянським льотчиком, який освоїв близько 100 типів літальних апаратів. Його наліт склав 4237 годин. Він загинув разом з екіпажем 1 лютого 1971 року при виконанні випробувального польоту. Века. Сегодня вот так у нас все. Хороший, интересный собеседник, как это всегда у нас было. Сегодня у нас, конечно, тоже очень хороший, интересный собеседник, но повод такой не очень. Я постараюсь в этом часе меньше говорить, потому что у меня в гостях Элинур Ислямов, вице-президент Всемирного конгресса крымских татар, избранный на съезде этой организации, объединяющей крымских татар всего мира. Вот. И, соответственно, гендиректор крымско-татарского телеканала АТР, вокруг которого снова вот этот год сурка начинается. Опять нам сообщили о том, что денег мы в качестве финансовой поддержки
не получим. А если получим, то неизвестно когда. Но вот я хочу начать с вопроса Ленуру Ислямову. Что это за перипетия такая? Ведь вроде бы в конце этого года все решили. Деньги в сумме необходимой, заложенный бюджет, ушли на счет. А дальше я в этом вообще не разбираюсь. Вот. Но поясни, пожалуйста, всем, кто нас смотрит, что произошло и почему мы вынуждены опять, уже в третий раз в нашей истории, в нашей жизни в Киеве, вещание из Киева, проводить подобные телемарафоны. Добрый вечер, наши телезрители. Добрый вечер, Айдар. Вот я специально взял листок с анализом, как выделялись деньги и по какой статье. Вот здесь специально я его взял, вот его коротечко вот нужно будет так вот в эфир продемонстрировать. И вот не слишком мелкий. Да, он мелкий, конечно, да, но здесь можно увидеть, что они всегда выделялись вот с 2016 года по программе 2610. 2610, 2610, 2610. Это что за программа? Это программа субсидии финансовой поддержки организации. 2610, 2610. То есть это государственная субсидия? Да, абсолютно точно. Да. Это субсидия, она может быть социальная, она может быть просто государственной, но она именно может быть финансовой поддержкой называться, но она должна называться 2610. Сами программы могут быть разные. Еще Яценюк принимал в 2016 году эту программу. И вот с этой вот державной программы мы идем. Это было и в прошлом году. Это поддержка крымских татар? Это поддержка, любая поддержка, в том числе и крымские татары, это может быть. Это финансовая поддержка. С этим кодом? Вот с этим кодом, да, 2610, да. Мы не суетились в прошлом году сильно, потому что, во-первых, у нас не 2 депутата, а 3 депутата, да. Мы поэтому шли так, как мы шли. Мы договаривались о том, что те деньги, мы договорились с Минкультом. Минкульт довел все наши документы до Минтота, потому что нам объяснили, что... просто еще Минкульт, это Министерство культуры и информационной политики. Министерство культуры и информационной политики. Да, я не знаю, чего больше, культуры или информационной политики, но я хочу сказать, что при Ткаченко это министерство работало как часы. Ну, та команда... Так он и сейчас да, министр, да. Да, мы видели некоторых министров разных, в том числе, и ты тоже видел их. И видели, как в прошлом году у нас сложно складывались отношения по ряду причин. Но что я хочу сказать? Давайте начнем с этого года сначала, а потом уже перейдем на аналогии, которые были в предыдущих годах. В этом году бюджет, давайте скажем, что 2 раза прочитался бюджет, то есть его 2 раза проголосовали депутаты, и там эта статья есть, 39.10.80, это программа, и внутри нее 26.10. Она даже написана специальным образом: поддержка мов коренных народов и финансовая підтримка там державного иномовления Украины. Все замечательно. Поэтому мы не суетились, потому что наши депутаты там, мы созванивались. Но вроде как в рабочем порядке все шло, и думали, что этот год наконец начнется без вот этих всех точно, потому что в прошлом году мы прошли такой стресс-тест, еще имея гораздо больше сотрудников, имея гораздо больше проблем с вещанием, со всем остальным. Мы фактически с этим столкнулись. И решили все-таки, в конце концов, потом решили этот вопрос. Но уже думали, в этом году уже поумнели все. Ты знаешь, мне казалось, что... Или, может быть, я хорошего мнения о людях. Но факт такой, что 21 декабря Министерство реинтеграции и, как это называется, реинтеграция оккупированных территорий проводит совещание, и уже имеющие деньги, которые 50 миллионов 343 гривны, которые запланированы по программе 39.10.80 по 26.10, перебрасывает, как распорядник коштов, перебрасывает их на 22.40, так называемую, на услуги. То есть вот это ключевой момент. Да. Поддержка канала АТР была субсидией. Да. Деньги переброшены в раздел «Услуги». И за эти услуги, какие могут быть, что это за услуги? Какие услуги мы можем власти оказывать? Вот расскажите мне, да, вот очень интересно. Да, имея редакционную политику, да, имея статус журналиста в этой стране, имея лицензию СМИ, услуги. Не, могут быть какие-то, знаешь, какие-то запланированные конкурсы, допустим, конкурс кройки и шитья, допустим, там вот в свободном таком режиме, там, кто больше как бы сошьет там, как бы там варежек или там валенок, я не знаю, что там еще, или там кто больше пробежит 100-метровку. И в мирное время запросто телеканал ТР мог бы участвовать в мирное время. Я 100-метровку бегал. Да, 100-метровку, там, сыграть футбольный матч какой-нибудь, там, или, допустим, осветить футбольный матч, который будет играть, допустим, там, Министерство культуры с Министерством оккупированных по территории. Не вопрос, почему нет? Можем, мы это и бесплатно сделаем, это и услуга будет просто такой. Но здесь логика в другом. Знаешь, как дьявол в мелочах, знаешь, таких. По этой программе, которая внутри 39.10.80 и которая 22.40 статус, не позволяет никакой финансовой поддержки. Причем услуги, которые должны сделать телеканалы,
Министерство по оккупированной территории тоже не знает. И озвучить она их не может. Вот тоже, вот кто мне ответит, просто вот это вообще непонятно. Какие услуги мы можем оказать власти? Да. Ну какие? Что прибрать там у министерства? Я могу там, не знаю, постоять на входе. В принципе, пиджак у меня есть, я могу в галстуке быть, там спрашивать, как зовут, пропуска выписывать. Какие услуги? Мы снимаем жизнь в оккупированном Крыму. Наш корреспондент один получил 14 лет за съемки для телеканала ТР с Ероем Мустафой. 14 лет получил российской тюрьмы. Да. Какие-то есть фирмы, какие-то есть такие компании в Крыму, которые скажут: не надо, АТР зачем? Это не мы сами сейчас будем тут садиться в тюрьмы, снимать обыски, аресты. Это что за конкурс? Конкурс на что? Это в гетто конкурс среди жителей гетто будет проводиться? Среди каналов беженцев с гетто будет проводиться конкурс? Среди бывших узников концлагерей? Что это будет такое вообще? Здесь есть несколько телеканалов, которые выехали с оккупированной территории. Это АТР, конечно, это Черноморка и ГТРК «Суспильная». Мы уже знаем, что... Суспильная откуда? Ну, есть ГТРК ЮА Крым, который, там она называлась... Ну, она ГТРК, формально есть, оно же там осталось. Они же предали все полным составом Украину. Но мы там не мажем всех сейчас одной краской. Логика в том, что они создали уже новый ЮА Крым внутри суспильного телемовника. И действительно Минтот обращался в Минфин за поддержкой какой-то радиочастоты, там что-то такое, по моим данным, опять же, которые у меня есть. Здесь было бы, в принципе, в мирное время все было бы нормально. Но вот сейчас логично, конечно, почему нет? Черноморка тоже заслуживает того, чтобы, допустим, тоже была поддержана. Почему нет? Я только за. Но насколько Черноморка согласится забирать деньги у телеканала АТР для того, чтобы забрать их себе, я в этом сомневаюсь. Потому что и Сенченко я знаю, и знаем мы журналистов, которые там работают. Насколько Суспильная захочет участвовать с АТРом в тех деньгах, которые были прописаны для АТР, это тоже большой вопрос. Это правильно я услышал, что, значит, Сенченко — это канал Черноморка, да? Что, значит, Зураб Полосаня, как директор Суспільної телебачення, да? Они должны, или, может быть, кто-то еще найдется, да? Вдруг вспомнится, что про Крым кто-то хотел что-то снимать, должны прийти и сказать: дайте нам деньги, которые на поддержку АТР каждый год выделялись, а эти, как бы, да, это вообще, это такая история вообще не про этику, ни в какой-то изуитская история. Да. Причем и Суспильная заслуживает того, чтобы его финансировали, особенно направление Крыма. И Черноморка. Если бы я был бы на месте Резникова, или там, я бы всем телеканалам нужно дать возможность финансировать. Но мы стоим вне конкурсов всех. Мы телеканал коренного народа. Поэтому, когда нам говорят, что вы в очередь станете, и таких, как вы, много, это уже сразу говорит о том, что они лишают нас политического статуса. Мы здесь находимся не потому, что мы один из... Деньги зарабатывать приехали. Да, или приехали там... Жить на шее государства. Сидели в Крыму, да, и собрались так телеканалом и говорили: так, в Киеве будет конкурс проходить, давайте поедем в Киев. Может быть, денежек срубим. Да, можем денежек срубим, да, и там потом квартиры какие-то будем снимать или что-то еще. То есть здесь настолько это изуитская история. Я действительно ее почему так по-живому прохожу, потому что это... Если бы это действительно, я был бы, может быть, в другом статусе, может быть, как-то мне это было бы проще со стороны наблюдать. Но здесь, получается, мне уже 55 лет, я уже здесь 6-й год, сейчас уже 7-й год пошел, и ты здесь. Также находишься здесь для того, чтобы сподвигнуть эту власть, чтобы она возвращала Крым. У нас в лозунг написан «Умут вермек» — это давать надежду. Когда мы это делаем такие марафоны, какую надежду мы можем дать крымским, если мы сами, на самом деле, здесь находимся на птичьих правах? Это причем не только телеканала АТР касается. У нас Рифат Ага, конечно, это вот если я всегда сравниваю нашего председателя Меджлиса, знаешь, вот с лучшими из лучших дипломатов. Вообще в его лице Украина потеряла просто гигантского медиа. Вообще, если бы какая-то страна назначила бы Чубарова министром иностранных дел, она бы выиграла бы только. Потому что настолько дипломатичный, настолько выдержанный человек. Патриотичный, да. Тот, который сделал для Украины, это не только я, его называют, многие называют его больше украинцем, чем крымским татарином. Как бы это ни звучало так когнитивно, но это так. Но потому что он за Украину был всегда. Он всегда. И он сделал больше того, что даже многие украинцы делают и делали, которые в Крыму. И мы сейчас вот наблюдаем даже вот в сегодняшней ситуации с телеканалом АТР. Это крымско-татарское телевидение.
многие там хотели бы, чтобы оно было какое-то другое, оно крымско-татарское. И мы здесь находимся, потому что именно крымские татары такую позицию заняли. Потому что Мустафа Джемилев занял жесткую позицию. Мы заняли жесткую позицию. Мы потому что здесь мы ведем информационную войну или борьбу, как угодно можно назвать, с русским оккупантом в Крыму. И поэтому не слышать то, что говорит председатель Меджлиса, даже своим дипломатическим хитросплетенным языком, так его сказать, потому что он не говорит прямо. Мы должны с тобой прямо сказать. Поэтому мы сегодня этот эфир делаем. Сегодняшние вот эти вот наши стресс-тесты, которые делает власть, это прямая дискриминация крымских татар. Это именно дискриминация крымских татар. В прошлом году мы с тобой были на совещании, когда были несколько министров. Помнишь, они нам сказали фразу, ты ее сегодня тоже повторил, что я просто хочу на ней акцентировать внимание. Нам когда сказали, что мы создадим точно такое же телевидение, и оно будет государственное, точно такое же телевидение, и оно будет вещать на Крым. Меня как резануло вот отсюда, это справа прозвучало, вот так это, как резануло, это точно то же самое говорили русские оккупанты в Крыму. Один в один, они сказали... Мы вас заменим. Да, они сказали, мы даже логотип такой же сделаем, вот этот вот Милет телеканал, который... А мы даже логотип, мы ваши архивы, они сказали, сохранили, мы их копировали, и мы выйдем... Это прям один в один русская мантра. Это вот... И когда Подход такой, да, да, когда нам говорят, да. Вы не одни такие, есть другие телеканалы. Это мы слышали в Крыму много раз. Крымский татар не особый какой-то народ. Тут, тут у нас греки древние есть, итальянцы. Да. Армяне, да, там, урумы, там кто там... Кого только нет. Кого только. И та же... Но русские говорили, вы один большой, и говорят сейчас, вы один большой русский народ. Правильно? Ну так, а мы недоразумение. Мы, ошибка природы такая там, да. Да, мы как бы, да, маленький народ, который там вечно что-то просит, чего-то там как бы там требует. Ну, на самом деле, как бы так, можно, в принципе, там вот так погладить по руке. Да. Еще была ошибка русских, та, которую они говорили, что вот мы сейчас на собственника надавим, а ведь на меня давили, это можно сегодня сказать, еще и при той бывшей украинской власти. Ну, это какая она украинская была, мы знаем. Это Могилев, да. Который Крым под сдачу, под ключ русским подвел. Когда говорили, что вот там вы слишком много показываете Джимми, они говорили не мне, они говорили тем людям, которые как-то вот возле меня... Надо было Януковичу показывать, а ты не хотел, вот и все. Не, про Януковича не говорили. С Януковичем другая история. Он, когда с Ющенко были выборы, он уже баллотировался, и мне предлагали, чтобы я на автобазе Ющенко именно сделал митинг. Я думал трудоустроить его завгаром обратно Януковича. Кстати, я думаю, что хороший завгар был бы, да. Я думаю, что в этом вопросе он был... Да. Логика в том, что и тогда создавали проблемы бизнесу, который там был. Ну вот SimCity Транс, отец-директор был всю жизнь там. Создавали проблемы, но народ поднимался. АТР это все освещал мгновенно. И тут же потом этот вопрос закрывался. Но они думали, что легко крымских татар сделать манкуртами, что сейчас они Ислямова там порепрессируют, а канал АТР, значит, всем составом побежит вот на этот фейковый канал, который вместо АТР создадут, и работать на русскую пропаганду, изображать из себя вот эту вот папуасскую тусовку, вот эту рядом с большим белым человеком. Но так не случилось. Нет? Я так думаю, что, конечно, вот сегодня Бессмертный об этом сказал, конечно, мы им кость в горле, я имею в виду русским, потому что, несмотря ни на что, мы здесь стоим за свободную Украину и за украинский крымско-татарский Крым. Ну, через нас воду в Крым не пустишь, да, по крайней мере. И здесь наша гражданская позиция действительно очень многим кость в горле, потому что готовых... Сегодня Чубаров очень такое тоже дипломатическое слово сказал, как он сказал, что меняются чиновники, меняются люди в правительстве, и эти люди не так, как он там, я даже передать не могу, он сказал, что они не так осведомлены о тех событиях, которые были в Крыму. А о том, что Украина с Россией воюет, они осведомлены вообще? Вот нет, да, что мы Крым возвращаем по крымской платформе Зеленского. Не в курсе, не? Да, кстати, Зеленского в суете вспомнил. Давайте еще раз тоже скажу, что Зеленский в 2015 году, мы были с Осман Пашаевым, когда у него Зеленский взялся и нам помогал. Он вот эту идею, которую не поддержали его партнеры в 95-м квартале, тогда я делал наш Крым-Ньюс. Юмористическая программа была на АТР в 2015 году. Она сатиристическая программа была, когда мы через сатиру освещали те вещи, которые были в Крыму. Они действительно сатиристически очень такие пластичные, их можно было именно освещать. Но специалистов у нас не было. И Зеленский дал этих специалистов, причем сам оплачивал. Ты пришел к профессионалу, который занимался именно сатирой политической. Да, он, конечно, ждал, что я ему какой-то бизнес предложу именно с 95-м кварталом, но он тогда, когда понял, что бизнеса нет,
Он сначала что эта история не про бизнес Это вообще. не про бизнес, да. Потому что АТР на сегодняшний день, и тогда тоже был, это не про бизнес история совершенно. Но тогда мы его могли позволить, потому что был бизнес в Крыму, который был сохранен, и ты знаешь, что мы вообще проблем не испытывали. Были какие-то, может быть, сложности в каком-то развитии, но то, что мы стартанули снизу до самого верху, мы стартанули быстро. И причем АТР стал номер 1 в Крыму. Так вот, в бытность еще той украинской власти создавались проблемы, чтобы мы не показывали Майдан, допустим. Осман Пашаев поехал, помнишь, тогда, ну, любой телеканал вообще вот для этого... Ну, это 13-й год, еще конец 13-го, начало 14-го. Я просто хочу сказать, что для любого телеканала освещать какие-то такие события, как, громкие в стране, которые происходят, это в обязанности входит. Это в любой редакционной политике, если происходят такие серьезные акции, как митинги, там, а тем более такие, как такой митинг, как Майдан, который перманентно у нас в стране... Мы должны жизнь отражать, а не искусственно формировать картинку. Да, и вдруг, значит, тогда меня вызвал как бы Могилев, причем вызвал по телефону его помощницы, я приехал, он думал, что что-то собирается такое. Нет, мне сказал, вот вы там собираетесь телемост с Киевом. Не надо. Да, не, я даже не знал, какой телемост мы собираемся делать. То есть я вот так не вникал. Какой мы телемост сделаем? Да, Осман Пашаев там. Не, ну просто, знаешь, многим такое не приходило в голову, Ленор, что ты, как там собственник, там гендиректор и так далее, что ты не лезешь в политику редакционную, что у тебя журналисты в Крыму были абсолютно свободны, Абсолютно. что хотели, то и делали. Да? Но, может, поэтому эти свободные люди, Ленор, они не предали ни Украину, ни крымско-татарский народ, они не пошли работать на фейковый канал, они не стали манкуртами, не стали предателями. И знаешь, с чем я сейчас, извини, короткая реплика мне просто пришла в голову. Вот когда говорят, да, мы сейчас тебя тут вот канал АТР пусть умирает, мы перережем ему финансирование, пусть канал АТР умрет. Ну, надоело, какой-то он беспокойный, про Крым все время говорит, да, не 0,5% в год, там, а вот 100%, да, ну, пусть он умрет, мы там его немножко втихаря так под столом вот эту трубочку-то пережмем, да, дыхалочку, вот. А вместо него создадим другой, ну, эмблемку повесим, какой-нибудь там гу нарисуем какой-нибудь, там еще что-нибудь там, да, и даже там кто-то будет читать прогноз погоды с каким-нибудь там крымско-татарским акцентом, да. Это, знаете, это примерно так же честно, как и так же порядочно, как сказать ребенку. Вот мама подходит и говорит: сынок, знаешь, я решила тебя усыпить. Ну, или оставить в лесу, как вот в сказке «Морозко», да? А я себе нового заведу. Я даже выберу примерно как ты. Мы его подрисуем немножко там, да? И он будет вместо тебя. А ты, сынок, пойдешь, ну, тебя не будет. Такая ее мама. А, замечательно. Вот так хотели поступить с каналом АТР. И это то правительство еще. Но судя по действиям, которые сейчас происходят, вообще под ковром вот так раз перевести нас из помощи бюджетной в услуги, в какие-то услуги власти, причем сама власть еще не знает, что за услуги. Правительство не знает, какие, что это за такой бордель вообще, где и прайса-то нет, и ничего, да? Это, извините за выражение просто, да, но мне как-то не очень все это вообще нравится. Но вот такая история. Да. Сюрреалистическая, как я написал в «Украинской правде». Прочитайте текст, если есть время. Причем еще в 2015 году, когда я вывез сюда телеканал, я сразу говорил о том, что для того мы будем иметь проблемы. Они были прогнозируемые. У власти куча проблем, тем более недостаточность субъектности еще власти. Мало того, еще той власти, которая не освещено, как это слово, да, не. Но мы же не на власть украинскую, нет, наш же враг в Крыму, а не здесь. Мы внутри этой власти в любом случае находимся, да, мы в любом случае находимся именно зависимо от бюрократов, потому что мы уязвимы. Я об этом говорил в 2015 году нашим лидерам, я говорил, что нужно делать бизнес в плане того, что перевозить крымский бизнес и его поддержку здесь делать. Об этом, кстати, Саакашвили говорил, когда он говорит про нянек, вот именно налоговые няньки там, да, вот такие же няни должны были быть для крымского бизнеса. Вот смотри, 6 лет прошло. Мы с тобой все 6 лет здесь были, и все 6 лет наблюдали то, что происходит, и в некоторых вопросах даже участвовали, да, приходилось участвовать. Например, торговлю с Крымом до сентября 2015 года. Бегали по степям, да. Вот обещание крымско-татарской автономии, обещание статуса 18 мая 2016 года Петр Порошенко. Да, коренного народа. То есть нам создали комиссию тогда. Я сейчас не буду говорить... Рабочую группу, Ленор. Да, рабочая группа. Не буду говорить, она хорошая, плохая. Вообще оценки давать не будем. Результат надо оценивать. Результата нет. Результата нет. У нас председатель Меджлиса, который, опять же, как я сказал, для любой страны этот человек вообще как политик. Он для любой страны просто... Слушай, он еще и порядочный, ко всему прочему. Он просто порядочный, ко всему прочему. Однозначно. Манна небесная, как министра иностранных дел. Но он председатель Меджлиса, мы за него голосовали на Курултае все. Вот моя партия Куреш голосовала. Голосовала партия Рисуля Вилиляева. Мелихат голосовал.
И этот человек прошел председателем Меджлиса. И этому человеку говорить, ваш телеканал, там вот, который ваш коренной телеканал пойдет на конкурс, который мы еще не знаем, как будет называться, и вот в этой очереди он сможет претендовать на что-то, это все равно, что просто дать ему подзатыльник, понимаешь? То есть это унижение, это то, что я наблюдал, потому что это абсолютная для меня недопустимость, когда наших лидеров, которых мы голосовали, которых мы хотим, чтобы они были лидерами и дальше были лидерами в Крыму, чтобы они вернулись в Крым. Потому что они этого заслуживают со всей Украиной вместе. Те, которые стоят на защите Украины в Крыму. Сегодня Меджлис — это единственный легитимный орган в Крыму вообще. Смотри. И если Меджлис говорит, что должно быть так, значит, так должно быть. И вот я хочу, чтобы эта власть тоже услышала. Мы в прошлом году может быть, не досказали, может быть, вам не дообъяснили. Это должно быть так. Если вы не слышите то, что говорят вам лидеры, вы не понимаете то, что происходит в Крыму, вы не делаете того, что ждут в Крыму. Сегодня вот вчера приходила девушка, которая говорила, что я в 18 лет паспорт не могу получить. У нас по получению свидетельства о рождении с Крыма приехал, ты должен проходить. Но здесь мы как бы априори виноваты, да. Да, во-первых, мы... Дискриминация да, называется, это называется дискриминация. Вот, если мы говорим про АТР, дискриминация. Вот эта девочка, которая не получила паспорт, тоже дискриминация. Об этом я знаю, это 250% Меджлис писал письма. Писал письма в аппарат президента, писал письма в Кабмин. Столько-то встреч, рабочих групп, как ты говоришь, этих встреч, провели. Но опять же, мы народ, который всегда ждет. Вот мы ждем, мы ждем и теряем позиции. Ждем. Вот при Зеленском, если мы говорим по телеканал «Дающий надежды», при Зеленском Крым теряет надежду. При Зеленском он сказал, что он единственный, кто начал Крым защищать. Он сказал, что единственный, кто... Ну да, что до него... Вот я хочу сказать ему, что у нас сотрудники на телеканале АТР теряют надежду. Мне уже все-таки 55 лет, я все-таки пожил уже. А вот молодые сотрудники, которые работают здесь, мне иногда им как-то так вот больно смотреть в глаза, потому что... За что им это? Вот там, вот если мы говорим, что мы, ладно, пожили, и действительно мы уже окрепли и уже не один бой выдержали, то почему они должны, которые идут за нами, это все видеть? Но уже же должно было быть понятно, чтобы вернуть Крым без крымских татар, вы никогда его не вернете. Если вы хотите информационную войну и вести с оккупантом без АТР, вы не выиграете эту информационную войну. Вы чем хотите ударить? 95-м кварталом ударить по деоккупации Крыма? Или сериалом «Сваты» хотите деоккупировать Крым? Сделать так, чтобы они там уже сказали, да заберите в этот Крым, мы этот сериал больше смотреть не можем. Вот что они хотят сделать, понимаешь? Это настолько для меня это болезненно, потому что прошлый год, я думал, уже всех научил, которые есть в этой стране, именно я имею в виду политиков. Чиновников, да. Чиновников, да. Потому что обыкновенные граждане, вот мы видим, они нас поддерживают, они перечисляют нам деньги, они пишут нам письма, мы вас поддерживаем, держитесь, там. Это мы с 15 Слушай, даже не только простые граждане. Мы говорили, у нас депутаты от правящей партии, от партии Владимира Зеленского. Там полно нормальных людей. Вот я попросил их даже запрос депутатский сделать совместно с другими представителями фракции и так далее. Происходит какой-то сюрреальный сюр. Вот как можно вообще допускать такое в государстве, чтобы одна рука одно делает, а другая другое? Как может кто-то, какой-то там ментальный подзатыльник давать Меджлису крымсатарского народа? Мы не коты. Нас нельзя пинать ногами, тем более котов нельзя пинать, да? Это так не получится, это так не сработает. Нас не прогнуть нельзя, ничего с нами. Нас можно только уничтожить, но, наверное, бюрократам это не под силу, да? И вот этим жукам, которые, не знаю, руководствуясь чем, они так себя ведут. Но с этими играми пора заканчивать. Ну, мне кажется, это уже даже и такое не смешное дежавю. Это у сурка пора закапывать. С этим днем сурка пора заканчивать. До сих пор не подписан такой договор между сотрудничеством между Меджлисом и офисом президента. Ну там алгоритм консультации, да, вот это должны все, быть консультации определенные. По вопросам Крыма, мы же никуда не лезем. Никто другой никуда не лезет. Хотя, может быть, кому-то и хочется куда-то лезть. Мы занимаемся только Крымом. И сейчас, если мы говорим про Меджлис, про ту часть Меджлиса, которая здесь находится, и та, которая ждет в Крыму каких-то решений от материковой Украины, она готова к тому, чтобы говорить о тех вопросах, которые беспокоят крымских татар и граждан Украины в Крыму. А их миллион. Их миллион этих вопросов.
Кроме того, что мы строим КПВВ с такими зонтиками на административной границе с Крымом, мы что-то еще должны сделать более весомое. И одно из тех, то, что мы с чем мы шли, это с тем, что мы здесь вещали на оккупированный Крым. Это оплачивали вещание, это государственная политика должна быть. Мы, кстати, об этом должны тоже сегодня сказать. О информационной политике вообще Украины. Так, украинских телеканалов нет в Крыму. Вот сейчас нас в Крыму смотрят, а, допустим, тот же любимый некоторыми политиками 1+1 не смотрят. Слушай, потому что его нет. Перевернутый медным тазом вверх мир. Есть коммерческие каналы. Угу. Ну, про российские даже не беру. Эти, понятно, хотят, чтобы Крым остался под русскими, значит, чтобы Донбасс стал всей Украиной. Это мы их понимаем, да, это враг просто, да. И с ним как Порошенко ничего не делал, и Зеленский ничего не делает. Они как палят по офису президента и там по Банковой, так и палят. Там только президенты меняются, а палят они одинаково. Ну, чтобы так общее понимание было, да. Они просто возмущаются над Украиной. Но есть каналы коммерческие, которым это просто неинтересно. Слушай, под какую рекламу кто будет собирать, какие памперсы и какие там, не знаю, там колготки под пытки, аресты, под репрессии, под документирование преступлений путинского рейха там, и так далее, и так далее. Никто под это... Они не хотят это снимать. Окей, есть каналы небольшие, недорогие, это не миллионы долларов какие-то огромные, это по минимальные какие-то вещи, которые просто нужно делать для создания программ и для передачи их, для качественного, да? Так если такие все-таки сумасшедшие, как мы есть, да? Так это должен кто там, я не знаю, господин Резников, господин там Ткаченко, господин Зеленский, да? Они должны нас собрать, сказать, ну-ка быстро сюда, Ислямов, Муждабаев, кто еще? Быстро сюда. Почему вы так мало? Почему вещаете 24 часа в сутки, а не 48 часов в сутки? Почему у вас недостаточно? Почему у вас 40 программ, а не 140, блин? Почему у вас ток-шоу вы не можете делать там раз в неделю? Немедленно 3 раза в неделю ток-шоу «Мост с Крымом», потому что мы должны их просто вот так каждый день, да? И вместо этого, наоборот, говорят, не работайте. Как хотите, так и живите. Умрете, и Бог с вами. Это политика перевернутого таза просто. Это оруэлловский абсолютный мир. И то, что это происходит в Украине, в стране, которая воюет с Россией, а мы часть этой войны, и мы, часть которой никогда не сломается, не отступит, это, ну, или глупость, или предательство. Я не знаю, что тут хуже, на самом деле. Да, ну, ты... Я прошу прощения. Это эмоционально сегодня у тебя понимается. Да, тут я не в эмоциях дело, это просто сюр. Я не люблю нелогичности, понимаешь? Я хочу поблагодарить вообще в прошлом году, так раз так получилось, что я вообще редко выхожу в эфир, поблагодарить те телеканалы, которые в прошлом году нас поддержали. Вообще не было телеканалов, которые в прошлом году нас не поддерживали. Это было, кстати, удивительно для тех политиков, которые нам вот эти вот пакости придумывали по своей, не буду говорить по дурости, по креативности по своей. Сегодняшняя история нечто похожее. И они были очень удивлены тем, как поддержан был во всем мире телеканал, и в том числе в Украине. В Украине вообще просто мы были на всех полосах, на всех первых полосах всех изданий. И они были удивлены, почему медиа-сообщество такое солидарное с нами. Потому что медиа-сообщество в теме. Потому что медиа-сообщество понимает, зачем нужен Крым. Потому что все те телеканалы, которые вещали и поддерживали нас, они тоже были в Крыму вместе с нами. Они тоже были своими корпунктами вместе с нами. Они были с нами на блокаде, они были на Майдане с самого начала, с 2013 года они были там. Они все понимают, зачем это нужно, почему страна должна быть целостная. Я все-таки не разочаровался в том, что у нас проиграна информационная война внутри материковой Украины. Все-таки у нас есть журналисты, у нас недостаточное количество, которое хотелось бы, чтобы их было больше. Но надо наращивать, я про это говорю, надо наращивать. Информационно нужно готовить кадры, нужно готовить, и если есть у кого-то там какие-то идеи, их надо обсуждать в журналистском сообществе. Смотри, ну давай предположим самый такой вариант худший. На самом деле мы люди, которые готовы к любым вариантам, и мы что только не видели, и с кем только не сталкиваться в своей жизни, и ты еще с Януковича, начиная в Крыму и так далее, вот, видали всякие фортели. Что мы будем делать в случае, если вот скажут нет, все, ну вот прямым текстом. Мы же простого ответа просим. Скажите, что мы не нужны. Скажите, крымско-татарский канал не нужен, мы хотим фейк, мы не хотим ничего. Мы не хотим замечать крымских татар. Меджлис — это 5-е колесо в телеге украинской государственности, крымские татары там туда-сюда, я имею в виду с точки зрения правительства. Скажите, и мы все скажем, окей, не надо с нами в гибридную политику играть. Мы, так сказать, ну, не объект для того, да? Вот что мы будем делать? К кому будем обращаться? Какие идеи? Смотри, во-первых, уже не 19-й год и не начало 20-го года, когда мы вот эти вот 2 удара неожиданно от Зеленского получили, хотя человек пришел
вообще с продакшена, да, человек, который знает, что такое телевидение, как его делать и сколько это стоит. То есть человек, который знаком со всем этим делом. Здесь, кстати, есть такая версия, если конспирологию совсем чуть включить, что все-таки нами бьют именно по Зеленскому. То есть такой тоже элемент может Знаешь, быть. я тоже считаю, что это не Зеленский по нам бьет. Мне кажется, это нами бьют по Зеленскому. Нами бьют, хотя это вот прям очевидно, но мы бьем, естественно, по власти, мы бьем именно по президенту, потому что у нас другого варианта нет. Потому что так эта страна устроена, что... Слушайте, а кто за политику страны отвечает? В том числе за политику. И он сам сказал, за политику в области Крыма, возвращение Крыма. Это я. Владимир Александрович, вот вы, пожалуйста. Я не помню, чтобы он собирал вообще Меджлис за последнее время, да, или там Конгресс. И когда вот эти вот слова он сказал, что до меня никто Крымом не занимался, я думаю, что это резануло не только меня и не мой слух, а резануло многих, в первую очередь Мустафу Джемилева, конечно. Резануло. Что еще этот человек должен услышать, чтобы вот это все... Да, через что еще нам надо пройти? Да, ты сказал по поводу того, что мы будем делать. Что будем делать? Что мы будем делать? К кому обращаться за поддержкой общественной? Если брать, как телеканал АТР, да, мы сейчас готовим письма, мы будем обращаться в международные институции, которые есть, да, это посольство Евросоюза. Мы будем писать в американское посольство, будем писать, кстати, мы на забытность Байдена, мы с тобой не проводили такие эфиры, Трампа, не проводили с тобой эфиры такие, потому что мы не видели американского посольства вообще в действии. Помнишь, мы с тобой говорили? Америки не было в Украине, по крайней мере, в политическом смысле. Хотя, когда в бытность до Трампа, мы с тобой были в американском посольстве и были встречены, на самом деле, как бы и с нами беседовали. Наверное, будет посол как бы более знающий Украину, знающий крымский вопрос. Во-первых, мы будем писать в посольство, в международные институции любые, которые фонды, поддержки, которые Европарламент. есть. Парламент Литвы, Польша нас может причем поддержать. не просто писать, а писать в чрезвычайном положении, в котором мы оказались, потому что телевидение нельзя, как любой YouTube-канал, взять, выключить, там, выйти один раз вечером в эфир и потом опять... Это как доменная печь. Ее нельзя останавливать, она должна быть постоянно в определенной температуре. И информационная война должна быть в определенной температуре постоянно. Это понимают те, которые занимаются информационной войной. Здесь мы будем писать. Дальше мы напишем письмо напрямую президенту США и Байдену, новому президенту, напишем письмо именно с тем, чтобы он включился в поддержку того, что происходит с нами. Естественно, я думаю, что Рифат Ага должен как-то так, мое мнение, это сделать тоже от Меджлиса, потому что дискриминация, которая сейчас происходит по отношению к АТР, вот эта фраза «вы не одни такие», это прям русский мем, прям один в один. Это то, что крымским татарам в Крыму всегда говорили. Вы не одни такие. Какой коренной народ? Вы не одни такие. Да, кто вы такие? Да, вы не одни депортированы, таких народов было много. Почему вы как бы там заслуживаете этого? Потому что мы коренной народ, потому что эта земля принадлежит нам. Крым принадлежит нам. Поэтому вы хоть, я не знаю, на любой крест порвитесь, мы от Крыма не уйдем. И поэтому, если нам даже перекроют здесь все, свет, газ, мы все равно будем выходить в эфир, вы с нами ничего не сделаете. Последний сотрудник будет здесь вещать, этот телеканал будет работать. Я бы вот сейчас смотрят меня украинцы, в нас с тобой смотрят эфир украинцы, которые понимают, зачем нужен крымско-татарский телеканал, и понимают, зачем нужен Крым. Это не просто поехать там, вот, как некоторые говорят здесь на материке, я ездил к вам отдыхать. Пахлава, чебуреки. Да, отдыхать вот на море, там вот там была крымская там одна кафешка такая, там работал такой какой-то сервер, или там Амет, мы такие там чебуреки с ним делали. Это не про это. И крымские татары не про чебуреки, и не про какое-то там море, и не про какие-то горы. Крымские татары — это про свободу, про честь и достоинство, потому что мы совесть, часть большой совести украинцев всех. Потому что поддержка нас — это поддержка всей Украины. Политически мы сегодня ведем фронтальную войну с оккупантом. Фронтальную и информационную, и оккупационную, находясь там в сопротивлении. Те члены Меджлиса, которые там, они находятся в каждодневном контакте с оккупантом и каждый день идут фактически как на смерть. Те люди, которые там делают репортажи для АТР, вот вам пример, вот Сервер Мустафаева, ты так в суе... Нет, не в суе, я 2 раза упомянул. Расскажи эту историю про нашего журналиста Сервера Мустафаева. Я сейчас скажу, да, вот чтобы вы понимали, отец, я разговариваю по телефону с отцом, а в это время ломится в дверь, к этому парню ломится в дверь, а он на кухне ведет стрим. Ведет стрим о тех событиях, которые произошли, он рассказывает с Крыма. И об этом он говорит, и отец ему говорит...
То есть остановись, потому что тебя посадят. Это же его родной сын. Это не сотрудник, это родной сын этого. И отец понимает, насколько это важно, и он его не останавливает. Вот вы можете понять вот эту вот ситуацию. И это Сервер ушел вот на 14 лет. Сейчас он сидит, мы с ним разговариваем. Покажите фотографии Сервера, да, мы не можем. Найдите. Это не был официальным сотрудником телеканала, это был гражданский журналист. Но мы не можем официальных сотрудников держать в Крыму, в оккупированном. Да, мы не потому можем. что это еще дополнительная угроза. Мы помним, как сел в тюрьму Семена Микола, который просто попал как официальный сотрудник, и даже не АТР, запрещенного там полностью, а Радио Свобода, Крым Реалий. Но Сервер это просто, ну знаете, мы можем вот десятками фамилий перечислять людей. Нет, зачем? Мы перечислим фамилию Эрвина Ибрагимова, который пропал без вести, которого наверняка поймали, наверняка пытали, били. За то, чтобы он, надо об этом тоже сказать, вот как-то мимоходом Полозов об этом сказал, я хочу сакцентировать внимание, я думаю, что сейчас большинство смотрит крымское, его включили в дело Мустафы Джемилева как на стороне обвинения. То есть они хотели, чтобы Эрвин Ибрагимов дал показания против Мустафы Джемилева, их задача была такая. И Эрвин не дал эти показания, и поэтому они его держат, они его пытают, я не знаю, что они с ним делают. Вот Умирага сейчас, наверное, смотрит этот эфир, мы иншаллах, дождемся, когда все-таки мы увидимся с Эрвином, потому что этот человек член Конгресса нашего. Этот человек не просто член Конгресса, он член исполкома Конгресса. Он один из 4, которые представляют Крым в исполкоме Конгресса. И Джавдет Ага там сейчас, в Крыму, в оккупированном Крыму. И Джавдет Ага оттуда включается к нам в эфир. Он оттуда говорит о том, что Крым Украина, о том, что происходит в Крыму, точно так же, как Нариман Джилял, точно так же, как те люди, которые туда включаются, как Заур Смедля, который включается, или Эдем Дудаков. Не боятся люди. Не боятся, которые как Зарема, который включается к нам. И которых, кстати, могут посадить в любой абсолютно момент времени, потому что мы там террористы, мы там экстремисты, канал АТР, это все, это клеймо, ты ничего там не сделаешь, да? Вот и эти люди, которые из оккупированного Крыма, только вдумайтесь, да? Где ФСБшник за каждым углом, где в каждом проводе он, в каждом мобильном телефоне. Эти люди говорят об Украине, говорят о незаконности оккупации, говорят такие вещи, которые здесь еще не на всех каналах говорят. Сейчас я вот тоже скажу, что к Кокуре пришли ФСБшники и отругали за то, что Кокура включался к нам в эфир. Это певец знаменитый. Да, певец и руководитель все-таки концертной группы целой, государственной, которая была при Украине. Сейчас, получается, оккупанты ее переназвали. Логика в чем? Логика в том, что к нему пришли за то, что его песни были у нас. Чтобы вы понимали вещание с Крыма, да? Те люди, которые говорят что-то про поддержку Украины с Крыма. И даже артисту, которые пришли. До этого приходил другой наш певец, которого вызвали отдельно в кафе поговорить за то, что он был у нас на концерте, который мы делали совместно с «Материк» с Крымом. Мы 31 декабря провели такую спецоперацию, когда артисты с Крыма собрались в одном месте, и артисты с Киева, и мы соединили Киев и Симферополь. Как телемост сделали, как такой концертный телемост мы сделали. Потрясающее шоу новогоднее было. Чтобы показать, что мы едины, даже в культурологических моментах, чтобы мы связь не теряли с материком. Да, говори. Есть редакторы, подсказывают, у нас видео с Сервером Мустафаевым. Давайте посмотрим. Давайте. Вот, да. Вот это Сервер. Это человек, который, я даже не знаю, что сказать. Это как можно... Я представляю, это вот по мнению некоторых чиновников, это участники конкурса сейчас на услуги Министерства по делам временно оккупированных территорий. Это вот конкурсанты сейчас, да, на экране у нас. Это вот такие люди, как они, да, как мы должны приходить и говорить, там как-то одеваться перед этим, наверное, должны, там, чтобы от нас пахло хорошо, чтобы вы понравились какому-нибудь чиновнику конкурсному, да. Или, наверное, говорить, что мы сделаем это дешевле, мы там сядем в тюрьму быстрее или медленнее, там, как надо, уж не знаю, какие требования там же. Это сумасшедший дом. То, что сейчас вот нам требования предъявляют КТРу, это реально сумасшедший дом. Это не объяснишь никому. Никакому ни американскому послу, ни тем более президенту США, который разбирается в украинской политике. Это сюр. Не поддержка крымско-татарского единственного телеканала, который показывал весь процесс оккупации. Документировал все события там.
этот канал у вас в ряду каких-то конкурсанток, да? Нет. В этих конкурсах, пожалуйста, участвуйте сами. Наш канал должен иметь государственную субсидию Украины, осознанную. Мы государственный канал, мы в политических дрязгах, ни в каких партийных не участвуем. Нам абсолютно все равно. Если человек за Крым, мне все равно из какой он партии. И мы не агитируем ни за кого. И фамилия президента нас интересовала всегда вторым образом, да? И у нас, кстати, Порошенко не был в гостях, и Зеленский не был в гостях в АТРе. Как-то не находят время пообщаться с крымскими татарами. Может, кто-то найдет? Вот. Мы не для этого здесь, да? Мы не для того, чтобы в играх олигархов участвовать или в каких-то там манипуляциях медийных, там, кого-то подставлять, компромат чей-то публиковать там, и так далее, и так далее. Нет, мы не про это. Я тоже об этом сейчас хочу сказать. Резников об этом не знает, но в политических мы уже здесь событиях... Вице-премьер Алексей Резников, который министр по делам... Да, не знает. Вот Чубаров, он знает. Я просто хочу сказать, что нам с разных сторон политических предлагали участвовать в джинсе, так называемой, журналистской, хорошо оплачиваемой, когда мы должны были показывать просто разные ролики, которые касались другого кандидата, без фамилий. Мы в этом не стали участвовать ни с одной из сторон. Потому что все, что у журналистов есть, и все, что здесь у телеканала АТР есть, это репутация. Потерять репутацию — это равносильно обесцениванию всего, вообще ориентира, потеря ориентира. И если мы хотели бы действительно, как многие говорят, бизнес из этого сделать какой-то, мы бы сделали... продаться олигархам. Да. Кстати, по поводу олигархов, ты живой очевидец того, как нам предлагали продаться Медведчуку. Ну так, через, знаешь, через какую-то вот такую кривую схему. Но причем, мы сразу поняли, причем такое логичное, значит, обоснование, которое они говорили об этом. Кстати, оно абсолютно укладывалось в то, что логичное обоснование было у русских. Они говорили, ну ты же бизнесмен, отдай телеканал, мы тебе денег дадим, мы сделаем твой бизнес еще больше. Или придет инвестор какой-то там, и мы как бы, гибридный мы как бы сохраним всех журналистов, они будут жить еще лучше, то есть все будет еще лучше. Еще более лучше. Да, еще более лучше, а ты как бы дальше занимайся бизнесом, наоборот, как бы там все. Это вот из той серии. Здесь вот это вот дежавю, действительно, которое мы сейчас вот с тобой наблюдаем, оно именно вот таким образом. Вообще, это катастрофа, конечно, Ленур, что у нас ассоциации с оккупантами. То есть отношение к себе мы видим такое от некоторых людей. Но я очень надеюсь сильно, что это недопонимание до конца, кто мы такие, недопонимание вообще ситуации, в которой мы оказались. Мы не обычные телекомпании, мы не обычные люди. Мы люди, которые за спиной море и так далее. Сегодня Шевкет, когда с Гульсум вел эфир, он говорит, сколько раз еще нам надо объяснять, кто мы такие. Да. Но вот в Крым же приехали как? Родители рассказывали вот это вот, ну, это все знают, да, как это происходило. Это дом не продавали, не прописывали, в детский сад детей не брали. Говорили, вы там приехали откуда-то, вот у нас здесь как бы такие уже... Свои белые дети есть. Да, абсолютно. Ну, вот нечто подобное. Это расизм, это дискриминация. Это та, как бы вот в кавычках, Украина, которая была... На работу не брали ни стоматологов, ни гинекологов, ни ортопедов, ни терапевтов. Никого не брали, никаких специалистов. У нас, у крымских татар, об этом надо обязательно сказать, были на самом деле красные директора, настоящие, в таком хорошем смысле этого слова. Это те, которые... Из Узбекистана. Из Узбекистана. Там пробились сами. Хаваджи, там Серверагамеров, там, то есть те люди, которые... Управленцы. Причем пласты узбекской, советской такой. Управленцы не нужны были крымские татары, как не нужны были полицейские, не нужны были сотрудники СБУ. Потому что вот там же русский мир, и поэтому все и произошло. И вот Владимир Александрович Зеленский говорил сегодня, да, что он бы не допустил аннексии Крыма. А как, Владимир Александрович, когда до этого 20 лет условно независимой Украины, которая на самом деле в Москву смотрела в рот, там, за исключением короткого периода, да, всех этих договоров про флот, всяких этих угод и так далее, все это массовое предательство, как это можно было предотвратить? Но хотя бы вынести урок из того, что Украина — это крымские татары. В Крыму Украина сознательная, четкая, это крымские татары. Потому что у нас другого спасения нет. Нас русский мир жрет 250 лет. Неужели хотя бы до этого вот политикум наш, я ко всем обращаюсь, я на самом деле врагов там не держу. Я не считаю своим врагом ни Зеленского, ни там, Алексея Резникова, с которым я лично даже знаком. И я всегда считал, что он нормальный человек, да, позитивный, думающий, да, не какой-то там пустой. Да, кто там еще у нас? Ну, вот все эти министры и так далее, ну, вот Ермака я не знаю. Вот, ну, кого знаю, да? Депутатов там из фракции «Слуга народа». Но это точно люди, которые должны думать на шаг вперед.
Не вот так вот, да? Не такие решения принимать, как, знаешь, это в пионерском лагере. Ну, мы не в пионерском лагере, мы вообще не в лагере, да? Мы в свободной стране, которая борется за становление своей независимости и территориальной целостности. Мы это наконечник копья этого. Так нельзя обращаться с Украиной, не со мной, не с Ислямовым. Так с Украиной, это зневага до Украины, не до нас. Вот и все. По поводу вообще теперь вот народа, который там в Крыму. Мы вынуждены были уйти с одного спутника на другой. Но мы вещали на 2 спутниках, вышли. У нас только вещание, которое государством должно быть поддержано, 10,5 миллионов. Государство должно расширять вещание. Потому что народ, который там, он остался без украинского телевидения. Он остался без крымского правительства, он остался без Верховной Рады Крыма, которая была в Крыму, к которой можно было обращаться. Остались без медицинского, какой-то поддержки, то есть здравоохранения, которая должна была быть со стороны Украины. Это все должна делать была материковая Украина. Бизнес, который там остался. Об этом я говорил еще в 2015 году. Нужно было создать условия этому бизнесу здесь зайти упрощенные, сюда. чтобы он мог... Именно упрощенные, специальные условия, чтобы этот бизнес мог вывести свой бизнес сюда. Как часто говорят, белорусский бизнес, чтобы сюда приходил. Здесь у нас свой там чтобы сделать такую поддержку, остался. чтобы для Крыма создать такие варианты, чтобы эта экономика Крыма могла работала работать на Украину, да, а не на оккупанта. На материковой Украине и поддерживала в том числе то, что крымское. Если мы в это идем в долгую, в эту историю, мы должны были это сделать. Ничего это не сделано. Стратегии нет, Ленур, нет и нет. Нас кормили стратегией, то, что они делают стратегии уже столько лет, никакой стратегии в итоге нет. Кроме лозунгов, заявлений, самое то, что было делать, это делалось лидерами, делалось Меджлисом в свое время. Даже то минимальное, которое делалось, оно на самом деле резало русского оккупанта. Серьезно. Вообще мы с тобой говорили, что наши члены Меджлиса некоторые превратились в международных туристов. Они в Киеве не были, они летали в ОБСЕ, в ООН. Они летали везде, по всем международным институциям. Потому что мы государственники. Да. Потому что мы за государство Украины. Мы не могли встретиться с Чубаровым, потому что он был постоянно в международных командировках. Он представлял Украину в ООН, в ОБСЕ, в Совете Европы. С пониманием. И весь крымско-татарский народ, не только мы, с пониманием относился к тому, что сейчас нам надо подождать. И вот мы сейчас чуть-чуть подождем. И вот сейчас примут статус коренного народа. Некоторые приходили и говорили, нам паспорт поменяют украинский, там будет написано крымско-татарская национальная территориальная автономия в составе Украины. Нет, я серьезно говорю, люди приходили и говорили, я жду, когда это случится. А еще крымские татары людей едят и пьют кровь. То есть про нас такие распространенные бредни, бредовые бредни просто. Люди ждали. Серверара, вот надо сейчас вспомнить его обязательно, Серверара Караметов, который приезжал и говорил, Ленур, мы должны выйти на площадь, Ленур, мы должны выйти на площадь. Я отговаривал, потому что мы действительно говорили, что вот примут коренной статус коренного народа. Сейчас вот чуть-чуть. Нет, мен чихаджам, нет, мен мутлаха чихаджам. Он брал фломастер, брал ватман, шел и сам выходил. Вот нам надо действовать так, как Серверара Караметов, так, как Виджи Кашка. Когда мы ждем и сидим и ждем, когда нам все дадут, потому что мы и так объяснили, почему это нужно всей Украине, не только нам, всей Украине. Мы об этом кричали, столько времени, столько эфиров провели о том, что это нужно всей Украине политически. Использовать крымский татар на международной арене, использовать крымско-татарский статус как коренного народа в международных институциях для того, чтобы открыть ключом Крым, а не говорить о каких-то там крымских каких-то там вещах, которые вот мы сейчас сделаем, а до нас никто не делал. Во-первых, это оскорбление всех тех, кто работал до этого, в том числе и телеканал ЛТР, который каждый день находится в информационной войне, и каждый день, когда я отправляю туда журналистов или получаю что-то от журналистов, которые там находятся, мы рискуем этими людьми. Это здорово, когда мы можем здесь где-то в кафешке там обсуждать все это дело. Те люди рискуют собственным здоровьем, минимум это, а еще и свободой и жизнью. А семьи их готовятся к тому, что они будут носить передачки десятилетиями этим людям туда. Я посмотрел бы, чтобы эти люди сказали, давайте, вот вы будете признанными журналистами, но до этого давайте вы 10 лет отсидите там в ФСБ, а потом придете и будете здесь, да. У нас близок конец эфира. Я хочу сказать вот что. Когда я бросил такую реплику, я не стал дальше развивать эту мысль, но я закончу ее. Про то, что крымские татары очень оболганный народ. Про нас сочиняют всякие сказки, всегда сочиняли. Да? Что он такой народ-предатель,
что мы там родину предавали при России, там, империи, потом при СССР, потом нас выгнали, потом нас лишили имени и думали, что мы все умрем где-нибудь за Уралом или там в каких-то узбекских песках. Но как-то нет, как-то вот мы не умерли, и как-то мы сохранились. И как-то крымские татары, вернувшись в Украину, занимались тем, что голосовали за Черновола, за Народный рух Украину, за все. Там можно было сверять часы. Количество крымских татар, процентное соотношение. Это был процент голосовавших за проукраинские силы движения. И вот Майдан победил. И вот проукраинские силы победили. И уже понимание есть того, что Украина должна уже идти четко на Запад. То, что многие крымские татары, наши лидеры, всегда знали и говорили. И сейчас, в этот момент, когда нам нужно всем сплотиться и всем быть одним кулаком, делать то, что делают с каналом АТР, это, ну, я не буду это больше оценивать никак. Мы патриоты Крыма, патриоты Украины, и мы с этого пути не свернем. И я прошу вас поддерживать нас и поддерживать в нашей работе как только можно. Подписываться, там, шерить, писать об этом. Я прошу депутатов обратить на это внимание, потому что мы не должны сворачивать с нашего общего пути. Я бы хотел дополнить, да, заканчивай тогда что мы говорим, когда про Крым, мы говорим про всю Украину. Без Крыма нет Украины, не будет государства, не будет субъектности, не будет никакого НАТО и никакой государственности в итоге не будет. Когда мы говорим про Крым, мы говорим про крымско-татарский народ. Это не забывайте и об этом говорите. Почему нужен АТР? И что мы делаем сегодня? Вы сегодня, вот этот вот эфир, мы попытались в такой вот в час все это вам разъяснить. Вы хотя бы сделайте то, что вы хотя бы сделаете. Вот расшарьте это видео, хотя бы поставьте лайк. Хотя бы подпишитесь на телеканал. Пусть это будет небольшая сумма, которую мы получим с YouTube. Это поможет продержаться еще на какой-то час или на полчаса. Мы продержимся больше. Это минимально то, что вы можете сделать. Те, которые, я к бизнесменам обращаюсь, те, которые считают, что они могут чем-то нам помочь, мы открыто, приезжайте, давайте помогите, сможете чем-то помочь. По поводу того, что мы сегодня вам сказали, я думаю, что мы отдельно это разрежем, этот эфир, нарежем на кусочки, вы сможете его смотреть. Теперь крымским татарам Крымда. Biz sonmayacağımız, sondurmayacağımız и бой сынmayacağımız. Ne kadar biz çalışkanımız bu kadar çalışacağımız. 20 saat içinde biz çalışacağımız. ATR da sonmayacak, Lale de sonmayacak, meydan da sonmayacak. Ne kadar kıyın olmasa da biz boyun sınmayıp bunu da enerik и biz Kırım'da olacağımız inşallah. Nasıl olsa da, kıyın olsa da şınçık. Аминь. До завтра. Завтра наш марафон продолжится. Следите за анонсами на всех возможных ресурсах, страницах телеканала АТР. Сейв АТР, Голос Крыма. Має бути в эфире. Наш марафон продолжается. Спасибо вам за поддержку. Аселет япылган арекетлер. Более етіп, Меджлис рейсы Рифат Чубаров бірінші президент Леонид Кравчукның аризасына қаршылық көстерді. Оның білдіргіне көре ешғал етілген Қырымны ведан басны бұтын Украина референдумде чезмек мүмкін. Санки бұл пек мерақлы меселе. Бұл меселеде озыны ватан первер сайған Кремльге қол тұтқан саясетчілер айын ойын кечерелер. Кравчукны айтқанына көре болеліктен инсанлар сачмалай бөлелер ве бұл меселені рейберювнен чезмек мүмкін. О ич шүбеленме инсанлар Украинаның бүтінлігіне қол тұтарлар. Меджлис рейсінің исрарына көре Қырымны ведан басны статусыны музакер етмек ажет жоқ. Олар қанун бойынша Украинаның топрақлары. Все голосніше в Україні голоси тих, хто не миттям та катанням хочуть поступитися українськими територіями, тимчасово окупованими Російською Федерацією, на користь країні-агресорові. Щоб заплутати українців, вивертаються в мотиваціях.
Мовляв, як народ підтвердить на референдумі, що він за цілісну незалежну Україну з поверненням їй вже окупованих територій, ось тоді держава і розробить спосіб повернення. Особливо бридко чути такі капосні міркування від політиків, які уповноважені державою вести переговори з представниками країни-агресора. Владимир Зеленский білдіргіне көре, егер о 2014 сенесі Украинаның президенті олған олсайды, ешіл адамлар қарымға қарып оламас еділер. HBO платформасында чыққан Axios программасында берген интервьюда Девлет башы қырымның азат етілмесі үшін бір музакире мейданы не үшін олмағаныны ақында өз фікірлерінен пайлашты. Яны президент оларақ о бұны бойле қалдырып олмағаныны қайт етті. Бұна көре Қырым платформасыны яратма ғайысы пейда олды. Егер Зеленский 2014 сенесі президент олсайды, о Рус ордысына Қырым ярдымысыны елге кечірмеге бермейдігіні сезлендірді. Якби я тоді був президентом, ми б там всі вмерли в Криму, але ми б туди зелених чоловічків не пустили. А якби не пустили туди зелених чоловічків, то Росія не допомагала б сепаратистам і не була б на сході України. Тому формат такий повинен бути, я так вважаю. Русия Қырым татарма бұслеріні азат етмеге істемейве. Бұтын қапалы музыкерлерде бұл мевзудан қачына. Бұл ақында ел кечірілген Қырым бірдемлігінің топлашуында голос фракциясының депутаты Рустем Умеров білдірді. Оның сөздеріне көре, ешғаджы үкімет әсерлерінің денішувіне Қырымға суф теминатыны яда Украина анаясына делелеріні талап етмей. Амма сөзде денішув эркезге Русия тегден баста олғаны рейінлер ақында айта бұны Рустем Умеров қайт етті. Амма Украина есе бұтын мейданларда эсерлерні азат етмеге талап ете. Наши политзаключенные имеют открытую свою общественную, ведут открытую такую общественную правозащитную деятельность, и за что за их взгляды, как и политические, так и религиозные, они преследуются. Мы это высказываем и своим международным партнерам, которые помогают нам. Мы это высказываем на международных площадках в ООН, в парламентской ассамблее Совета в Европе. Дополнительно работаем сейчас с Организацией исламского сотрудничества. Yüzden ziyade şehrini birleştirgen TikTok narazılığının ikinci dalgası. Narazıcılarının talapları arasında anyanege göre cenk toxtatılığı, Ukrayna teritoriyaları azat edilüğü yok edi. Tek Rusiya muhalifi Alexey Navalny azat edilmesini talap ettiler. Onu Rusiya hukuk koruyucuları şartlı apız cezasının şartlarını bozğanı için tutup apızxanege taşladılar. Moskvada kutlevi toplaşular keçirilmemesi için 7 metro stansiyasını kapattılar. Cemaat nakliyatının yollarını deniştirdiler ve hatta restoranlar işini toxtattılar. Amon sokaklarga çıkan insanlarını tayaklarına urdu. Narazıcılar ise kartoplarını atmağa tırıştı. Bir hafta devamında Rusiya kuvvetçileri 7000'den ziyade narazılık iştirakçısını tuttu. Onlar arasında Navalny'nin matbuat katibi Kira Yarmysh. İşgacılar Ukrayna'nın şarkında kenede artilleriyadan ucum gerçekleştirdi. Vadeno civarında 120 kalibrli mina atıcı, çeşit türlü sistemalı granata atıcı ve büyük kalibrli pulemyotlar kullanılgan. Düşman atışlarını pilotsuz dron vasıtasından geçirgen. Ama onu tez vakitte radyo elektron kureş vasıtasından zararsız bir alğa getirdiler. Lebedinska yakınlarında ise işgacılar 82. kalibrinen ucum ettiler. Ukrayna tarafından kimse zarar görmedi. Işgacılar bugün de тынчлық режимні бозмаға етішкен. Від початку поточної доби 1 лютого було зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Так, поблизу Авдіївки, що в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід», російсько-окупаційні війська відкривали неприцільний обстріл в бік наших позицій з ручного протитанкового та підствольного гранатометів. Про всі факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СКК повідомлено представників ОБСЄ. Бойових втрат серед наших захисників немає.
Август айından берлі en küçük hasta sayısı Ukraynada sonki gün içinde 2030 insan koronavirusga yakalandı. Da 5131 insan virusunu yendi. 61 hasta elak oldu. En çok yanı hasta sayısı Ivano-Frankivsk, Mykolaiv, Lviv, Zakarpatya vilayetleri ve Kyiv şehrinde kaydetilgen. Ukrayna Sağlık Saqlaf Nazirliginde qayd etkenlerine göre bu aydan başlap memlekette vaksinasiya başlanacak. Ukrayna vaktsina alacaklarının birinci sırasına kirdi. Onun için 2 haftadan son mında Pfizer-BioNTech'nin 117 bin vaksina getirilmesi beklenili. Bundan geri Barde Britanyalı AstraZeneca şirketinden aman 4 milyon vaksina dozası yollanılacak. Sağlık Saqlaf Nazirliginde Amerika'dan da COVAX vaksinası teslim edileceği bildirildi. Із квітня COVAX очікує на збільшення об'ємів вакцин, і ми також висловлюємо зацікавленість у продовженні даного партнерства. Передусім, до 14 лютого передбачається, що Україна буде надавати додатковий запит щодо збільшення кількості вакцин виробництва компанії Pfizer, які заплановано отримати у другому кварталі 2021 року. İşgal altındaki Kırım'da 257 kişi COVID-19'ga yakalanğanı bildirildi. Da 10 kişi hastalık sebebinden öldü. Bu haqda işgalci hakimiyet haber etmekte. Anda yerli sakinlerine sözde immunitet yaratmak için Rusya'da yapılgan ve teşkirilmegen Sputnik preparatının aşı yapmağa çağıralar. İşgalci Rospotrebnadzor'da hasta sayılarının barde azalacağını bekleyler. Ахмеджетнің суфанбарының едеклері аман бетті. Вадакрыма Мойсесінің işgalci başı Sergey Bajanovның bildirigine көре, eko kış ayı içinde Kırımның суфанбарында сув derecesi көтерілмеді. Bajanovның айтқанына көре сув az olğanı sebebinden onun берілуі grafik boyunca devam edecek. Aynı zamanda işgalciler sözde suv inspeksiyasına yeni donatmalar teminledi. Yeni donatmalar suv ağı ve kanalizatsiyaga kanunsuz olarak koşulğanlarını belgiley. Bajanov Kırım sakinlerini para cezalarıyla korkuta. İki muhsesini endi cezalandılar. Birisine suv ağına kanunsuz koşulup için 4 milyon ruble para cezası. İkincisine ise kanalizatsiyaga koşulup için 40,5 milyon ruble para cezası tayin etildi. Bugün Kiyev'de Ahmetxan Sultan'ın ölümünün 50. yılına bağışlanған maxsus zarf çıkarıldı. Böylelikle bu Ahmetxan Sultan adına çıkarılған ikinci zarf oldu. Geçen sene meşhur uçucu sınavcının 100 yıllık юбилейine da bir zarf çıkarılған edi. Zarf lihası üzerinde Ukrayna'nın Medeniyet Fondu, Milli Meclis ve Ukrpochta çalışkan. Geçken sefer tüz köşelik штемпелінен bastırılған zarfta uçucunun yaşayış yılları qayd etilgen edi. Bu sefer ise tögerek штемпелде Kırım dağları ve uçak karşısında uçucu tasvir etilgen. Yanında Kırım Tatar ve Ukrayn tilinde 3 söz yazılgan. Millet, Vatan, Kırım. Kırım Tatar halkının erbabı Sovetler Birliği'nin 2 defa kahramanı uçucu sınavcı Ahmetxan Sultan 603 cenk uçuşunu gerçekleştirip natsist Almanya'nın hava kuvvetlerine ait 30 uçağını şahsen ve 19 tanesini takım erkanında urup düşürdü. Uçucu 100 çeşit uçuş teknikasını öğrendi. Onun uçuşları umumen 4237 saatini teşkil etti. Ahmetxan Sultan fevralın 1971'de ekipajnen beraberlikte sınav uçuşunu gerçekleştirgende elak oldu.